Приветствую вас на канале «Книги, истории, факты». В этом ролике я хочу рассказать 1000 фактов для сна в одном видео. Прошу поставить лайк сейчас, до просмотра. Это очень важно для нас. Вы всегда сможете его убрать, если видео вам не понравится. Начнем. Стивен Кинг дает право начинающим режиссерам или студентам экранизировать любой его рассказ за символическую плату в $1, при этом оставляя себе все права на произведение и запрещая извлекать из получившихся фильмов коммерческую выгоду. За такими картинами, а также за их режиссерами, закрепилось прозвище «Доллар Бэби». Одним из них был и Фрэнк Дарабонт, в возрасте 20 лет снявший короткометражку по рассказу «Женщина в палате». Кингу этот вариант понравился, и впоследствии именно Дарабонт стал режиссером таких фильмов, как «Побег из Шоушенка», «Зеленая миля» и «Мгла». В 1987 году в Бирме, помимо обычных номиналов, в обращении находились довольно странные купюры – 35 и 75 кьятов. Однако правителю У-Не Вину этого показалось мало. Он приказал изъять из обращения купюры в 25, 35 и 75 кьятов без всякой компенсации населению и ввести новые в 45 и 90 кьятов, так как эти числа делились на 9. К тому времени экономика Бирмы находилась в глубоком затяжном кризисе, и эта реформа переполнила чашу терпения устроивших бунт студентов. В дальнейшем масштаб волнений разрастался, что привело к связанной с другим числом общенациональной акции гражданского неповиновения. Она вошла в историю под именем «Восстание 8888», так как ее ключевые события начались 8 августа 1988 года. Режиссер Джон Форд часто привлекал индейцев не только как актеров для своих вестернов, но и на другие работы. При съемках фильма «Форт Апачи» для многих сцен требовались определенные погодные условия, и Форд стал платить лекарю Навахо, чтобы тот давал ему прогнозы. Несколько дней они точно сбывались, но однажды лекарь сказал, что не может больше предсказывать. На вопрос «почему?» тот ответил, что один актер забрал его радиоприемник. Воевавший на Европейском фронте Второй мировой войны американский пехотный полк номер 442 был целиком составлен из японцев, главным образом уже родившихся в США детей японских эмигрантов. По оценке Министерства обороны США, этот полк является лидером по числу награжденных, если считать отношение общего количества наград к числу солдат подразделения, за всю историю американской армии. Велогонщик Мигель Индураин, 5 раз подряд выигравший Тур де Франс, обладает уникальными физиологическими особенностями. Если пульс обычного человека составляет 60-70 ударов в минуту, у Индураина этот показатель равен 28. Объем его легких – 8 литров, в то время как средний объем равен 6 литрам. Его система кровообращения прокачивает 7 литров кислорода за минуту при норме 3-4 литров у обычного человека и 5-6 литров у профессиональных велосипедистов. В сентябре 2014 года компания Segway Incorporated подала несколько исков против китайских производителей, которые стали выпускать клоны сегвеев, нарушая патенты. Одна из таких компаний, Ninebot, при финансовой поддержке корпорации Xiaomi через несколько месяцев просто купила Segway Incorporated. Во время Испано-американской войны 1898 года бронепалубный крейсер «Чарльстон» получил приказ захватить остров Гуам в Тихом океане, принадлежавший Испании. Подойдя к острову, американцы обнаружили в гавани только один торговый корабль и сделали несколько залпов по старой крепости. По-видимому, ни один снаряд не достиг цели, так как не знавший о начале войны командир испанского гарнизона решил, что крейсер им салютует.
Он послал гонца к губернатору, чтобы попросить разрешения на ответный салют, а сам вместе с несколькими помощниками сел в лодку и отправился поприветствовать гостей. Только на палубе американцы сообщили им о войне, взяли в плен и договорились о сдаче острова без боя и жертв. Ученые из университета Дьюка провели эксперименты с макаками-резусами, построив из их мозгов распределенную нейросеть. Каждой обезьяне имплантировали электроды в отделы мозга, отвечающие за движение, и научили силой мысли перемещать на экране компьютера анимированную руку к цели. Затем обезьянам определенным образом ограничивали возможности, чтобы двигать руку можно было только совместными усилиями. В самом сложном эксперименте участвовало одновременно 3 макаки, каждая из которых могла совершать перемещение только по 2 из 3 координатных осей – x и y, x и z, y и z. И подопытные успешно справлялись с задачей. Защитник сборной Колумбии по футболу Андрес Эскобар на чемпионате мира 1994 в матче против США забил автогол. Проиграв эту встречу, колумбийцы не смогли выйти из группы и улетели домой. Через несколько дней Эскобар был расстрелян, когда находился в своем автомобиле. Каждый выстрел киллер сопровождал криком «Гол!». Двулистник Грея – это растение семейства барбарисовые, распространенное на Дальнем Востоке, в том числе на Сахалине и Курильских островах. Его уникальной особенностью является прозрачность цветков после дождя. Под воздействием воды белые цветки постепенно теряют пигментацию и начинают просвечивать, а высыхая, возвращаются к нормальному состоянию. Гимном футбольного клуба «Ливерпуль» является песня «You'll never walk alone». Эти же слова были вытатуированы на ноге у морского пехотинца Энди Гранта, который был отправлен в Афганистан и подорвался на мине. Ему ампутировали ногу ниже колена, и при операции последнее слово татуировки было отсечено, из-за чего она превратилась в «You'll never walk» – «Ты никогда не будешь ходить». Сам Грант относится к этой истории с юмором. Он научился ходить с протезом, участвует в спортивных соревнованиях и часто рассказывает об этом случае в мотивационных речах перед другими ветеранами-инвалидами. Лошади, коровы, слоны, жирафы и некоторые другие крупные млекопитающие могут спать стоя благодаря особому строению коленного сустава, кости которого запираются в определенном положении и позволяют животному расслабить остальные мышцы тела. Такое поведение обусловлено эволюционными причинами. Из стоячего положения можно сразу же пуститься в бег в случае опасности от хищников. Но если перечисленные животные чувствуют себя в безопасности, они могут спать и лежа, достигая полного расслабления и глубокой фазы сна. Еще одним примером научившихся спать стоя, причем только на одной ноге и прямо в воде, являются фламинго. Температурный рекорд на территории Канады зафиксирован еще в 1937 году и составляет 45 градусов Цельсия. Это больше, чем наивысшая отмеченная температура за всю историю метеонаблюдений в таких жарких странах, как Таиланд или Бразилия. В Великобритании в юридическом смысле к единице отнесены все числа больше 0,5 и меньше 1,5. Поводом для такого решения стало судебное разбирательство между 2 фармацевтическими компаниями. Одна из них владеет патентом на средства для заживления ран с содержанием ионов серебра от 1 до 25% массы лекарства. А другая выпустила подобное средство, которое включает 0,77% таких ионов. Ранее в подобных случаях за единицу принимались числа больше 0,95. Однако суд при рассмотрении дела обнаружил асимметрию в определении, постановил считать единицей все в интервале от 0,5 до 1,5 и тем самым удовлетворил иск о нарушении патента. Тонущий человек далеко не всегда активно сопротивляется и зовет на помощь. Зачастую последние 20-60 секунд перед окончательным погружением тонущий повинуется инстинктам,
которые заставляют его принять вертикальное положение, раскинуть руки в стороны и пытаться держать рот над поверхностью воды, чтобы дышать. В это время человек физически не может кричать и осознанно двигать руками и ногами. Неподготовленный наблюдатель, даже если находится рядом с таким купальщиком, не замечает ничего странного. Известный приключенческий роман «Наследник из Калькутты» был написан советским писателем Робертом Штильмарком во время отбывания срока в лагерях. На литературную деятельность его сподвиг старший нарядчик и криминальный авторитет Василевский, освободивший Штильмарка от общих работ. В планах Василевского было послать роман Сталину под своим именем и получить за это амнистию, а настоящего автора убить руками блатных. Однако все случилось по-другому. Писатель читал блатным каждую главу будущего романа, который им сильно понравился, и впоследствии они же помогли доказать на суде авторство Штильмарка. Для пущего успеха тот заранее зашифровал в тексте романа фразу «лжеписатель, вор, плагиатор», имея в виду Василевского. Ее можно найти, если читать первые буквы каждого второго слова во фрагменте из 23 главы. Один из главных врагов молей – это летучие мыши. Поэтому моли в ходе эволюции научились воспринимать ультразвуковые сигналы. В то же время самцы многих видов молей сами продуцируют похожие сигналы путем трения чешуек друг о друга для облегчения плотских утех. Заслышав такой звук и желая остаться незамеченной летучей мышью, самка моли сидит неподвижно, чем и пользуется самец. Примерно 1,6% людей способны к зеркальной синестезии. Это значит, что они, видя воздействие на какую-нибудь часть тела другого человека, ощущают такое же касание аналогичной части тела у себя. Если зеркальный синестетик видит чужую боль, он почувствует эту боль в своем теле. Согласно наиболее распространенной теории объяснения этого феномена, механизм такого восприятия заложен в каждом человеке благодаря наличию в мозге так называемых зеркальных нейронов, но порог активации этих нейронов у зеркальных синестетиков гораздо ниже. Одним из самых известных библейских сюжетов является поклонение волхвов, которые, увидев Вифлеемскую звезду, пришли к месту рождения Иисуса и поднесли ему дары – золото, ладан и смирну. В католической традиции волхвов знают под именами Каспар, Мельхиор и Бальтазар, однако в Евангелии от Матфея, где упоминается этот сюжет, не указаны ни имена, ни точное количество пришельцев. В западной иконографии их часто изображают с коронами на головах, из-за чего в народе они больше известны как «три царя». А вот армянская и сирийская церкви считают, что волхвов было 12. Во время полета выпущенная из нарезного оружия пуля вращается, и ее траектория отклоняется от прямой линии, что называют деривацией. В подавляющем большинстве современных моделей оружия нарезка делается по часовой стрелке, если смотреть с задней части ствола, поэтому деривационное отклонение пули происходит вправо. Нарезка против часовой стрелки и, соответственно, деривационное отклонение пули влево применяется только в японском оружии. Хотя Земля вращается вокруг Солнца по эллиптической орбите, то, что в какую-то часть года мы находимся ближе к светилу, а в другую дальше, не оказывает определяющего влияния на смену времен года. Гораздо большее значение для чередования зимы, весны, лета и осени имеет наклон земной оси к орбите, составляющий 23,3 градуса. В период между весенним и осенним равноденствиями северное полушарие больше наклонено к Солнцу, получает больше энергии и там становится теплее, а в южном – холоднее. В другие полгода, соответственно, все наоборот. Если разрезать дождевого червя пополам, двух новых червей не получится. Регенерирует и сможет дать потомство только первая половина, где изначально была голова, а вторая неминуемо погибнет. А вот плоские черви семейства планарий
действительно могут восстанавливаться в полноценную особь из очень маленькой части исходной. В одном эксперименте планарию разрезали на 279 кусков, и все они регенерировали. Футбольный клуб «Ливерпуль» выиграл Лигу чемпионов сезона 2004-2005, но занял лишь 5-е место в английской премьер-лиге, при том, что на тот момент Англия имела максимально возможные 4 места в Лиге чемпионов. Правила УЕФА разрешали клубу отстаивать титул в главном европейском турнире, даже если он не пробился в него через национальное первенство. Но английская футбольная ассоциация категорически отказалась лишать права участия занявший 4-е место Эвертон и отдавать его Ливерпулю. Под давлением общественности УЕФА сделал исключение и позволил Ливерпулю играть с самого первого квалификационного раунда. Клуб благополучно прошел отбор и стал участником группового этапа лиги. В 2013 году УЕФА изменил регламент, увеличив максимум мест от одной страны до 5 в случае повторного возникновения подобных коллизий. Если в любой статье английской Википедии кликнуть по первой ссылке в основном тексте и продолжать это действие в следующих загруженных статьях, почти в 95% случаев вы в итоге окажетесь на статье «Философия». Оставшиеся 5% приходятся на страницы без ссылок или со ссылками на еще не созданные статьи, или со ссылками, которые оказываются закольцованы. Округление глаз при удивлении или страхе – это рефлекторное действие, которое позволяет расширить поле зрения и тем самым лучше оценить обстановку и степень опасности. Похожую реакцию демонстрируют и человекообразные обезьяны. Также в неожиданных ситуациях у многих животных непроизвольно открывается рот, что связывают с подключением к восприятию вомероназального органа, который является частью дополнительной обонятельной системы. У человека этот орган не связан с ротовой полостью, но рефлекс сохранился. Первым в истории раковую опухоль описал Гиппократ. Он назвал ее кап-кивок, что в переводе с греческого означает «краб», так как снаружи опухоль была похожа на панцирь краба с отходящими во все стороны венами, напоминающими клешни. Термин перекочевал в лексикон римских врачей и трансформировался в «кенсер» – «краб» по латыни. Этим словом и сегодня обозначается злокачественная опухоль в английском языке, а в русском закрепился его перевод как «рак». Раньше впадину под ребрами над мечевидным отростком грудины называли ложечкой. Само по себе это слово не сохранилось в языке, но употребляется в выражениях «сосет под ложечкой» и «щемит под ложечкой», когда мы говорим о неприятном чувстве при голоде или волнении. Первым президентом независимого Зимбабве в 1980 году был избран Канаан Банана. Через 2 года он инициировал закон, запрещающий гражданам шутить по поводу его фамилии. В западных странах всем детям известна зубная фея, которая дает деньги взамен выпавших молочных зубов, положенных под подушку. Компания Delta Dental с начала 2000-х в США ежегодно проводит исследование средней суммы, которую кладут под подушку родители. За исключением 1 года, тенденция снижения или повышения этой суммы строго коррелирует с изменением биржевого индекса S&P 500. Другими словами, дары зубной феи можно считать мини-индикатором положения дел во всей американской экономике. В ходе Копенгагенского сражения главнокомандующий британским флотом сэр Хайд Паркер-младший отдал приказ об отступлении. Заметив поступающие через семафорную азбуку команды, вице-адмирал Горацио Нельсон приложил подзорную трубу к своему незрячему глазу и сказал: «Я не вижу никаких сигналов». После чего силы под его командованием продолжили бой и в итоге одержали победу над датским флотом. В следующей морской битве британцами командовал уже сам Нельсон, а в английском языке закрепилась идиома «turning a blind eye»,
то есть закрывать на это глаза. Флаги почти всех государств мира содержат фрагменты белого, синего или красного цвета. В этом правиле только два исключения – флаги Ямайки и Мавритании. Голуби кивают при ходьбе из-за особенностей своего зрения, чтобы стабилизировать изображение. Этот процесс состоит из двух фаз. В начале шага птица резко перемещает голову вперед, а затем некоторое время держит неподвижно, пока тело ее догоняет. Именно во второй фазе голубю гораздо легче рассматривать детали или замечать движущиеся объекты. Эта гипотеза была экспериментально подтверждена на беговых дорожках, по которым научили ходить голубей. Когда скорости движения птицы и дорожки были равны, то есть перемещение относительно окружающих объектов равнялось нулю, голуби переставали кивать. Счет в теннисном сете начинается с нуля, однако англоязычные теннисисты говорят не zero, а love. Никто не может точно сказать, откуда взялось такое странное обозначение. На этот счет существует множество теорий, и одна из них связывает это с переделанным французским «l'œuf», что значит «яйцо», так как 0 похож на яйцо. В восприятии людей разных культур и языков красному, синему, зеленому и другим цветам соответствуют немного отличные длины волн, и только желтый практически везде является константой. Однако представление о чистом желтом может варьироваться в зависимости от времени года. Участников эксперимента ученых Йоркского университета помещали в абсолютно темную комнату и просили на специальном устройстве выбрать настоящий желтый цвет. Причем эксперимент повторялся летом и зимой. Усредненные результаты оказались различными, причиной чему, вероятно, являются сезонные изменения цветового баланса окружающей среды. Главным фактором, определяющим цвет кожи человека, является концентрация пигмента меланина, которая закреплена на генетическом уровне. Независимо от основного цвета тела, кожа на ладонях и ступнях у всех людей светлая, так как не содержит меланина. В 1880-х годах в реке Сеня было обнаружено тело молодой девушки. Очарованный ее красотой патологоанатом сделал гипсовый слепок лица, который стал знаменитым. Незнакомку из Сены воспевали многие писатели и поэты, включая Набокова. Ее черты сравнивали с загадочным выражением Моны Лизы. В 1958 году на основе ее лица был сделан широко тиражируемый манекен для тренировки навыков искусственного дыхания Рессуси Анна, из-за чего незнакомку из Сены иногда называют самой целуемой девушкой в истории. Известные стандартные игры Windows — косынка, свободная ячейка и сапер — были включены в операционную систему не случайно. Помимо развлекательной функции, они, по замыслу разработчиков, должны были помочь пользователям в освоении мыши и адаптации к графическому интерфейсу после интерфейса командной строки. В упомянутых пасьянсах оттачивался навык Drag and Drop, а сапер учил точному позиционированию кликов и правильному использованию обеих кнопок мыши. Кровь чаще всего берут из безымянного пальца, потому что по сравнению с указательным и средним он меньше используется в работе. Кожа на нем тоньше, и прокол получается менее болезненным. Мизинец же не используется из-за того, что он, как и большой палец, напрямую соединен с оболочками кисти. Если через них занести инфекцию, она может быстро распространиться на всю руку. Среди пород, формирующих пик горы Эверест, есть осадочные отложения известняка и песчаника, которые давным-давно были дном океана Тетис. Также на вершине нередко находят окаменелости морских животных. Это случилось потому, что отделившаяся от древнего материка Гондваны индостанская плита встретилась с евразийской плитой.
Составляющие океаническое дно породы в месте столкновения поднялись и образовали Гималаи. Акции наиболее известных и надежных компаний, по которым выплачиваются стабильные дивиденды, называют «голубыми фишками». Это выражение было взято из казино, где самой высокой стоимостью в различных играх обладают фишки именно голубого цвета. Некоторые художники эпохи Возрождения для создания эскизов пользовались камерой обскурой, в качестве которой иногда выступал не просто ящик, а целая комната с отверстием в стене или потолке. Сложность этого метода заключалась в том, что рисовать нужно было в полной темноте. Дальше других пошел мастер светотени Караваджо, на холстах которого были обнаружены следы флуоресцирующих веществ. Исследователи полагают, что в основе этих субстанций был порошок из истолченных светлячков. Колумбийский барон Пабло Эскобар воспитывал свою дочь Мануэллу как принцессу. Однажды она захотела единорога, и Эскобар приказал доставить ей лошадь, на голову которой скобами прибили рог, а на спину — крылья. Животное впоследствии умерло от инфекции. Панамский канал – не единственный водный путь, соединяющий Атлантический и Тихий океаны. В штате Вайоминг есть ручей, который разделяется на два потока. Первый уходит на запад, к Тихому океану, через реки Снейк и Колумбия, а второй – на восток, к Атлантическому, через Йеллоустон, Миссури и Миссисипи. Судно по этому ручью не пройдет, но рыба мигрировать вполне может. В испанском и португальском языках река — это Рио, поэтому названия многих городов Латинской Америки, стоящих на реках, начинаются с Рио. Однако самый крупный из таких городов, Рио-де-Жанейро, получил имя по ошибке. Португальские мореплаватели оказались в этом месте 1 января 1502 года и, приняв залив за устье реки, назвали его Рио-де-Жанейро, Январская река. Реки потом не обнаружилось, но имя уже прикрепилось и к заливу, и к основанному городу. Способность электрических скатов вызывать разрядом оцепенение своих жертв использовалась древними греками в медицинских целях для облегчения боли при операциях или родах. Колибри были заметными персонажами культуры и мифов индейских народов. У ацтеков только вождям, членам их семей и жрецам разрешалось носить одежды из перьев колибри. Чтобы изготовить один такой наряд, необходимо было поймать и ощипать несколько тысяч птиц. Пол Маккартни утверждает, что мелодия песни «Yesterday» ему приснилась. Проснувшись, он сразу сел за пианино и наиграл ее. После этого он в течение месяца спрашивал у всех знакомых по музыкальному бизнесу, не знают ли они такую мелодию, опасаясь, что стал жертвой криптомнезии. Окончательно удостоверившись в том, что это его музыка, Маккартни вместе с Ленноном стал придумывать текст. В черновом варианте он начинался так: «Scrambled eggs, oh my baby, how I love your legs». «Яичница-болтунья, милая моя, как я люблю твои ножки». Венгерский педагог Ласло Полгар еще в студенческом возрасте вознамерился вырастить детей-гениев, и даже жену, учительницу иностранных языков из Украины по имени Клара, выбрал, согласовав с ней эти цели. Проанализировав биографии многих выдающихся людей, Полгар пришел к выводу, что любого здорового ребенка можно сделать гением, если обучать его с младенчества методично и интенсивно. Ласло и Клара родили 3 дочерей и решили посвятить их жизнь шахматам, так как успехи в этой игре можно всегда объективно оценить. Чтобы как можно сильнее сконцентрироваться на шахматах, родители вытребовали от венгерского правительства разрешение на домашнее обучение девочек. Все 3 добились больших успехов. Софья стала гроссмейстером среди женщин, а Жужа и Юдит – гроссмейстерами среди мужчин и одними из сильнейших шахматисток в истории.
В 1988 году японский ботаник в знак дружбы между Японией и КНДР вывел новый сорт бегонии с ярко-красными цветами и назвал его в честь сына северокорейского вождя Ким Чен Ирией. Ее главная особенность в том, что цветы распускаются каждый год 16 февраля, в день рождения Ким Чен Ира. Единственным оправданным на первом Освенцимском процессе в 1947 году был доктор Ханс Мюнх. Он был членом НСДАП и СС, но оказался единственным сотрудником Освенцима, кто не стал участвовать в делении прибывающих узников на рабочих, подопытных и так называемых смертников. Хотя Мюнх проводил эксперименты над заключенными, он старался прибегать к различным ухищрениям, чтобы растянуть опыты на как можно больший срок, а вреда причинить как можно меньше. Тем самым он спас немало жизней, так как подопытных, которые уже не могли принести пользы, отправляли в газовые камеры. Главную свинью в антиутопии Оруэлла «Скотный двор» зовут Наполеон, но в первом издании «Повести во Франции» эта свинья носила другое имя – Цезарь. В следующих переводах ей вернули оригинальное имя. Исследование тунгарских лягушек выявило иррациональный подход самок в выборе брачного партнера, который обычно происходит по более низкому тону и большей длительности издаваемых самцом звуков. Если самкам давали слушать из динамиков звуки только двух самцов, А и Б, то они всегда выбирали по описанным выше критериям самца А. Однако при введении в эксперимент звука самца В, который хуже первых двух, самки в большинстве случаев подходили к динамику Б. Аналогичное поведение известно и у людей в процессе принятия решения о покупке товара. Его называют эффектом приманки. В 1915 году группа спортсменов из бельгийского Льежа попросила у коменданта немецких оккупационных войск разрешения провести велогонку с целью сбора средств для помощи жертвам войны. Тот согласился, с условием, что каждый участник поместит на велосипед немецкий флаг. Маршрут гонки был назначен от Льежа до деревни Моллинген, недалеко от бельгийско-голландской границы. На финише велосипедисты не остановились и уехали прямиком в Нидерланды, которые в Первую мировую войну были нейтральным государством, и охраняющие трассу немецкие солдаты не успели помешать беглецам. На Мадагаскаре распространена практика ритуального почитания мертвых – фамади-хана. Умерших родственников, похороненных в склепе во дворе дома, каждые 7 лет извлекают и переодевают в новый шелковый саван. Обряд сопровождается угощением и музыкой, а с усопшим полагается вежливо разговаривать и просить благословения. Фамади-хану практикуют не только исповедующие культ предков, но и большая часть католиков. Местная церковь считает этот ритуал скорее культурным и относится к нему нейтрально. В британском парке развлечений Алтон Тауэрс можно купить нетающее мороженое. Способ его приготовления, разработанный шеф-поваром Хестоном Блюменталем, держится в секрете. Известно лишь, что для сохранения консистенции длительное время, даже на сильной жаре, такое мороженое подвергают специальной температурной обработке, не влияющей на вкусовые качества. Среди млекопитающих ядовитых видов не так много. Это утконосы, некоторые землеройки и щелезубы. У последних отсутствует иммунитет к собственному яду, о чем свидетельствуют частые случаи гибели щелезубов даже от легких ран во время боев друг с другом. Фильмы о Гарри Поттере резко увеличили популярность заведения сов в качестве домашних питомцев в Великобритании. Однако многие их владельцы изначально не осознают, что эти птицы плохо предназначены для содержания в домашних условиях и скверно пахнут. Часто родители просто не могут отказать детям, ставшим фанатами Гарри Поттера.
В итоге от значительной части сов затем отказываются, и те попадают либо в специальные приюты, которые подтверждают значительный прирост питомцев в последние годы, либо в дикую природу, где чаще всего погибают, так как выращены в неволе. Американский физик Ричард Фейнман, обладатель Нобелевской премии, иногда уходил работать в клуб. При наступлении усталости от вычислений очередной теории он смотрел на красивых девушек, что помогало освежить голову. Самая узнаваемая черта Чебурашки — огромные уши — совершенно не упоминается в книгах Эдуарда Успенского. В начале создания мультфильма художник Леонид Шварцман нарисовал ему маленькие ушки, похожие на медвежьи, но в процессе работы их делали все больше. В конечном итоге уши решили увеличить настолько, что пришлось разместить их по бокам головы. Российский мультсериал «Маша и медведь» приносит своим создателям около 225 миллионов долларов прибыли в год. Официальный канал на YouTube стабильно держится в топ-10 мирового рейтинга. Около 50% золота мира добыто в месторождении Витватерсранд в ЮАР. В среде русской элиты XIX века было популярно держать экзотических хищников – волки, медведи и гепарды, а у купца Хлудова дома жили аж 2 тигров. В Нидерландах действует корпорация Guard from Above, главная услуга которой – это аренда хищных птиц для охраны воздушного пространства от дронов. Услугами GFA активно пользуется полиция Нидерландов. Среди сверхдолгожителей 92 человека из 100 – женщины. Чарльз Кинг, президент Либерии в 1927 году, попавший в Книгу рекордов Гиннесса за самые нечестные выборы в истории. Он набрал 234 тысячи голосов в стране, где было только 15 тысяч избирателей. На Земле больше деревьев, чем звезд в Млечном Пути. 3 триллиона деревьев против 100 миллиардов звезд. Игра «Солитер», установленная на всех OS Windows с 1988 года, была разработана интерном в свободное время. За создание одной из самых популярных игр автор не получил ни цента. Биллу Гейтсу понравилась идея, хотя игра, по его словам, слишком сложная. Гигантопитеки являются самыми крупными человекообразными приматами за всю историю Земли. Вес крупных самцов оценивается примерно в 540-550 килограммов, а рост достигал 3 метров. В городе Бобруйске установлены 2 памятника бобру. Во времена охоты на ведьм, если из дома пропадала кошка, хозяина могли обвинить в колдовстве. Муравьи могут не только общаться, используя феромонный след, но и передавать информацию и даже считать. Так, даже если после обнаружения разведчиком еды удалить его след, муравьи все равно найдут еду на основе переданной информации. Есть теория, что на Сатурне идут алмазные дожди. В 2006 году ученые ввели ген светящейся медузы в эмбрион свиньи. Через некоторое время на свет появились светящиеся поросята. При исследовании зубной ткани динозавров ученые получили данные, что температура их тела колебалась от 36 до 38 градусов. То есть динозавры были теплокровными. В Древнем Риме строились многоэтажные дома, достигавшие 8 этажей. Последний раз Гарри Каспаров отстоял титул чемпиона мира в башне Всемирного торгового центра в Нью-Йорке 11 сентября 1995 года.
Мощи святого Марка были похищены из Александрии в корзине со свиными тушами. Таможенники-мусульмане даже не прикоснулись к ней. Перископ был впервые использован, чтобы смотреть, что происходит поверх толпы. Чехов в переписке со своей женой зачастую употреблял нестандартные комплименты, такие как «змея», «собака» и «крокодил души моей». В Перу в некоторых золотых шахтах работники работают бесплатно. Раз в месяц им дают право вынести столько руды, сколько смогут унести на своих плечах, причем не всегда в руде содержится золото. Шум стаи креветок способен ослепить сонар подводной лодки. В заливе Фанди в Шотландии высота приливов может достигать 14 метров. Извечный вопрос о курице и яйце в Библии решается просто. В главе 1 книги Бытия сказано: «И сотворил Бог рыб больших и всякую птицу пернатую». Так что курица появилась раньше яйца. Пивоварня Гиннес была взята в аренду в 1750 году за 45 фунтов в год на 9 тысяч лет. Центральный парк Нью-Йорка в 10 раз больше Ватикана. Первый штраф за превышение скорости был выписан нарушителю, который разогнался до 12 км в час. Более 10% атомной электроэнергии в США производится из утилизированного ядерного оружия, в том числе и российского. У Моны Лизы отсутствуют брови. Такой была мода в 15 веке. Медный всадник указывает в сторону Швеции, а в Стокгольме есть памятник Карлу XII, главному противнику Петра I, взор которого обращен по направлению к России. Национальная героиня Греции Ласкарина Бабулина была единственной в истории женщиной-адмиралом российского флота. Великий лондонский пожар 1666 года уничтожил более 80% города, однако по официальным данным в нем погибло 5 человек. Из-за того, что в Африке не находят бивней умерших слонов, долгое время считалось, что слоны уходят умирать на таинственные кладбища, но позже выяснилось, что бивни съедают дикообразы. Когда муравей просыпается, он первым делом раскрывает челюсти, как будто зевая. Нижегородский завод шампанских вин в годы Великой Отечественной войны производил исключительно коктейли Молотова. В Китае подделывают не только продукцию известных брендов, но и говядину и куриные яйца. Каждый раз, перед тем, как сочинять музыку, Бетховен опускал голову в таз с холодной водой. Взрыв вулкана Кракатау в 1883 году был слышен на расстоянии 5000 километров. Это самый громкий зафиксированный звук. Имя главного героя мультфильма «Шрек» происходит от слова, означающего «ужас». Негритосы – научное название одной из групп африканских народов. Словарь языка Шекспира несравнимо богаче словаря любого другого англоязычного писателя. Он использовал более 24 тысяч слов, 1700 из которых Шекспир придумал сам. В Болгарии кивание головой означает «нет», а мотание – «да». Самой крупной отдельной клеткой живого организма на Земле является яйцо страуса. Среди людей, отметивших свое столетие, 85% – женщины.
Более 1% населения США находится в тюрьмах. При строительстве Великой Китайской стены вместо цемента использовалась рисовая каша с примесью гашеной извести. Борцам сумо любого уровня под страхом дисквалификации запрещено водить автомобиль. Только один человек из миллиарда доживает до 116 лет. Бумажные деньги на самом деле делаются из хлопка. Давление в бутылке шампанского в 3 раза больше, чем в колесе автомобиля. Люди ежегодно съедают 52 миллиарда кур и 3 миллиарда уток. Рафлезия является самым крупным цветком в природе. Он достигает 1 метра в поперечнике и весит до 10 килограммов. Авокадо – самый питательный фрукт в мире. В 100 граммах авокадо содержится 163 килокалории. В 100 граммах яблока – не более 50 килокалорий. В сентябре 2015 года в Массачусетском технологическом институте с помощью сверхточной камеры засняли движение света. Замедленное видео длилось 20 секунд. Если также замедлить полет пули, он будет длиться 3 года. Одной из самых страшных казней в Древнем Китае была казнь лишением сна. Если первый день месяца воскресенье, то число 13 выпадет на пятницу. В Древнем Риме, в зависимости от политической ситуации, часто меняли головы статуям. При переписи населения России около 43 тысяч человек назвали различные несуществующие нации – чучмеки, лешие, хоббиты, джедаи. Самой необычной фобией, наверное, является плутофобия – боязнь богатства. 250 граммов соли смертельны для человека. Слово «школа» происходит от древнегреческого «схоля», что значит «досуг», «отдых». В Африке пастухи вместо собак часто используют обученных страусов. Шоколад очень токсичен для большинства животных. Птица умрет от 10 граммов, собака – от 200. Древние греки называли небо бронзовым, а не голубым. На фото 135-летняя галапагосская черепаха по имени Голиаф из зоопарка Майами и его детеныш. Отцом он стал буквально на днях впервые в жизни. Теперь Голиаф считается самым старым отцом-новичком среди животных. А еще он самый старый житель этого зоопарка. Мама его детеныша помоложе, ей где-то от 85 до 100 лет. Так что никогда не поздно. Сезонные водопады на плато Рарайма, расположенном на границе Венесуэлы, Бразилии и Гаяны. Это зрелище появляется только во время тропических ливней, когда вершина одного из самых древних геологических образований Земли, Тепуя-Рарайма, превращается в настоящий небесный водопад. Потоки дождевой воды, накопившиеся на плоской вершине, низвергаются со скал высотой до 400 метров, образуя десятки водопадов, которые исчезают так же внезапно, как и появляются. Такое явление невозможно увидеть круглый год, только в сезон дождей и только в самых удаленных уголках Южной Америки. Рарайма вдохновила писателя Артура Конан Дойла на роман «Затерянный мир», а сегодня продолжает восхищать исследователей, путешественников и фотографов. Фотография планеты Земля, Pale Blue Dot, сделанная зондом Voyager 1 с рекордного расстояния в 5,9 миллиарда километров. Радиосигнал шел до Земли 5,5 часов, показывающая ее на фоне космоса.
Комментарий к этому фото американского астронома Карла Сагана. Взгляните еще раз на эту точку. Это здесь, это наш дом, это мы. Все, кого вы любите, все, кого вы знаете, все, о ком вы когда-либо слышали, все когда-либо существовавшие люди прожили свои жизни на ней. Множество наших наслаждений и страданий, тысячи самоуверенных религий, идеологий и экономических доктрин, каждый охотник и собиратель, каждый герой и трус, каждый созидатель и разрушитель цивилизаций, каждый король и крестьянин, каждая влюбленная пара, каждая мать и каждый отец, каждый способный ребенок, изобретатель и путешественник, каждый преподаватель этики, каждый лживый политик, каждая суперзвезда, каждый величайший лидер, каждый святой и грешник в истории нашего вида жили здесь, на соринке, подвешенной в солнечном луче. Актриса Риз Уизерспун заработала $900 миллионов. И не на фильмах, а на том, чего совершенно не ожидаешь – на книжном клубе. Причем сделала это настолько стратегично, что теперь ее модель изучают в бизнес-школах. У нее свой книжный клуб в соцсети с картинками, не ламповый блог, а платформа с миллионом читателей, которые доверяют ее вкусу. Она приходит к издателям и говорит: «Я рекомендую книгу, а вы отдаете мне права на экранизацию». Издателям выгодно, книга становится бестселлером, а Риз получает историю, которую уже проверила аудитория. Если зашло читателям, сработает и на экране. Дальше она идет к Netflix, Apple, HBO или другим, устраивает торги за права. Так появились «Большая маленькая ложь», «Утреннее шоу», «Исчезнувшая». И все это стало частью компании, которую потом оценили в $900 миллионов. Замок Джереми Айронса. В ирландской крепости XV века, известной как замок Килко, расположенной на юго-западном побережье Ирландии, долгое время царило запустение, пока в 1997 году актер Джереми Айронс не приобрел ее за 150 тысяч фунтов стерлингов. Сооружение пришло в упадок, но Айронс осуществил масштабный проект по реставрации, бережно восстановив замок и сохранив его исторический облик. Польская деревня Сулашова с населением 6 тысяч человек очаровывает своей уникальной планировкой. Единственная центральная улица длиной 9 километров, вокруг которой вращается вся местная жизнь. Это линейное соглашение способствует развитию сильного чувства общности, где взаимная поддержка и добрососедские узы формируют повседневную жизнь. Деревня, глубоко укоренившаяся в традициях, процветает за счет сельского хозяйства, где каждый дом окружен длинными пахотными участками, что сохраняет исконный сельский образ жизни. Сулашова, прозванная в Польше «маленькой Тосканой», предлагает живописный и упорядоченный ландшафт, отражающий редкий баланс между простотой и гармонией. 37-летняя телеведущая из Окленда Орини Кайпара вошла в историю, став первым человеком с традиционной маорийской татуировкой на нижней части подбородка, ведущим выпуск новостей в прайм-тайм. Кайпара надеется, что другие женщины маори последуют по ее стопам. Хранилище еды или конец света? Место, где хранятся все существующие на планете семена, находится в архипелаге Свальбард, Норвегия, примерно в 1300 километрах от Северного полюса. Открытый в 2008 году, предназначен для хранения и сохранения 4,5 миллионов семян культивируемых растений в мире, выступая в качестве страховки от утраты генетического биоразнообразия в результате стихийных бедствий, военных конфликтов и изменения климата. В нем хранится большое разнообразие семян для культур, которые спасут человека в случае антропогенной или природной катастрофы. Это растительное наследие человечества. Ее зовут Тилли Смит, и она доказала, что один школьный урок может стать разницей между жизнью и смертью. Утром 26 декабря 2004 года Тилли гуляла со своей семьей по пляжу Майкхао в Пхукете, Таиланд.
Это был их первый совместный зарубежный отпуск, рождественский подарок. Пляж был прекрасен, погода идеальной, но что-то было не так. Тилли заметила, что море ведет себя необычно. Оно не было спокойным и не уходило и не возвращалось, вспоминала она позже. Оно просто приходило и приходило. Вода стала пенистой, говорила она, и будто шипела. Любой другой 10-летний ребенок просто удивился бы. Тилли точно знала, что это значит. Всего за 2 недели до этого на уроке географии в школе Дейнс-Хилл в графстве Суррей их учитель Эндрю Кирни показал классу черно-белые кадры цунами 1946 года, разрушившего Гавайи. Он объяснил признаки надвигающегося цунами: необычное поведение океана, сильное отступление воды, пузырящуюся пену. И именно эти признаки Тилли увидела перед собой. Она начала кричать родителям: «Будет цунами!». Ей не поверили. Никакой волны не было видно. Небо было ясным, пляж спокойным, но Тилли не сдавалась. Она становилась все настойчивее и напуганнее. «Я ухожу», — сказала она. «Я точно ухожу. Цунами будет». Ее отец Колин услышал тревогу в ее голосе и решил довериться дочери. По совпадению рядом оказался японец, говоривший по-английски. Он услышал слово «цунами» и вспомнил, что недавно в новостях говорили о землетрясении на Суматре. «Думаю, ваша дочь права», — сказал он. Колин сообщил персоналу отеля. Пляж начали срочно эвакуировать. Мама Тилли, Пенни, уходила одной из последних. Ей пришлось бежать, вода уже неслась за ней. «Я бежала», — вспоминала она, — «и думала, что сейчас умру». Им удалось добраться до 2-го этажа отеля буквально за секунды до удара волны. А потом пришло цунами. Высотой около 9 метров. Все на пляже, лежаки, пальмы, обломки, было смыто в бассейн и дальше. «Даже если бы ты не утонул», — говорила позже Пенни, — «тебя бы обязательно ударило чем-нибудь». Цунами в Индийском океане в 2004 году унесло жизни более 230 тысяч человек в 14 странах. Целые пляжи Пхукета были уничтожены, погибли тысячи людей. Но на пляже Майкхао не погиб ни один человек, потому что 10-летняя девочка внимательно слушала на уроке географии. Тилли назвали ангелом пляжа. Она получила специальную награду Томаса Грея от морского общества, была признана ребенком года французским журналом, выступала в ООН и встречалась с Биллом Клинтоном. Ее история сегодня изучается в школах по всему миру, как пример того, почему образование в сфере безопасности жизненно важно. Ее отец Колин до сих пор думает о том, что могло бы случиться. «Если бы она нам не сказала, мы бы просто продолжили прогулку», — говорит он. «Я уверен, мы бы погибли». Сегодня Тилли 30 лет. Она живет в Лондоне и работает в сфере аренды яхт. И до сих пор она говорит, что всем обязана своему учителю географии Эндрю Кирни. «Если бы не мистер Кирни», — сказала она в ООН, — «я, скорее всего, была бы мертва, и моя семья тоже». 2 недели, 1 урок, десятки спасенных жизней. Не дайте себя одурачить. Это не листья. Это сотня зеленых кольчатых попугаев, растворившихся в ветвях лондонских деревьев. Природа включила режим идеальной маскировки. Глаз скользит мимо, пока вдруг не замечаешь движения, взгляд, клюв. В исландском фольклоре есть существо по имени Йолакоттерин, огромный зловещий рождественский кот, который в декабре бродит по округе и поедает ленивых людей. Он щадит только тех, кто в канун Рождества надевает новую одежду, особенно новые носки. Новая одежда была признаком того, что человек не ленился, а успел спрясть всю овечью шерсть до зимы и изготовить из нее теплые вещи. Это было жизненно важно для выживания в холодные зимы. Поэтому историю Йольского кота следует понимать как призыв к усердию и трудолюбию. Так что не ленитесь, иначе вас съест кот. На этом снимке 26-летний Хуан Морено и Эррера Хименес, никому неизвестный испанский актер, только начинающий свой путь в кино. В тот момент он был одним из сотен молодых артистов, перебивавшихся второстепенными ролями и случайными съемками, без громкого имени и без четких перспектив.
Спустя 9 лет судьба сведет его с таким же малоизвестным французским режиссером Люком Бессоном, который пригласит его на одну из ключевых ролей в фильме «Подземка». Эта картина станет прорывом. Бессон заявит о себе как о новом ярком авторе, а Хуан Морено обретет новое имя – Жан Рено и широкую популярность во Франции. Помните гонки на карах в первом эпизоде «Звездных войн»? Чтобы создать огромную толпу на стадионе, модельер Майкл Линч вырезал и раскрасил 450 тысяч ватных палочек. С качеством картинки, которое было доступно в 1999 году, это было незаметно. Сейчас пришлось бы ковыряться с графикой. Самое большое озеро на Земле – Каспийское море. Оно имеет океаническое происхождение. Площадь Каспийского моря составляет 371 тысячу квадратных километров, а наибольшая глубина – 1025 метров. Это крупнейший на планете замкнутый водоем, не имеющий сообщения с другими морями и океанами. Каспий не имеет оттока. Сейчас уровень моря опять стал снижаться, и до сих пор так и неизвестно, куда уходит вода. В Каспий впадают 130 рек. Около 70% сточных вод в озеро приносит крупнейшая река Волга. Почти 90% мировой добычи черной икры до 2000-х годов приходились на Каспийское море. Возраст озера около 6 миллионов лет. Оно расположено на границе Азии и Европы. Воды Каспия омывают берега 5 государств – Туркменистана, России, Казахстана, Азербайджана и Ирана. Каспийское море богато месторождениями нефти и газа. В нем содержится около 6,5 миллиардов тонн запасов этих полезных ископаемых. Баку – самый крупный портовый город Каспия. В водах озера и на его берегах обитает примерно 1800 различных видов животных, а флора Каспия насчитывает более 700 видов. Бывало у вас такое? Купаешься в озере, наслаждаешься отдыхом, а потом выходишь на берег и видишь вместо пальцев на руках изюма. Кожа скукожилась настолько, что даже смотреть на нее страшно. Никогда не задумывались, почему так происходит? Раньше думали, что во всем виноват внешний слой – эпидермис, который содержит кератин. Он активно впитывает в себя воду, как губка, и набухает. Только вот другие слои кожи, которые располагаются ниже, не расширяются. Поэтому верхний слой сжимается и морщится, образуя складки. Но оказалось, что истинная причина в нервах. Есть у нас такая штука – симпатическая нервная система. Она активируется тогда, когда необходимо задействовать ресурсы организма и отреагировать на внешнюю ситуацию. Так вот, во время погружения в воду симпатическая система посылает организму сигнал сузить сосуды в коже. Как результат, объем подушечек пальцев уменьшается, и верхний слой кожи сморщивается. У людей с поврежденными нервами руки и ноги остаются гладкими, даже если те продержали их в воде больше получаса. Кстати, пальцы скукоживаются всегда по одному и тому же рисунку. Это доказали в недавнем исследовании. Люди погружали руку на полчаса в теплую воду, после чего их разбухшие пальчики фотографировали. Спустя сутки процедуру повторили и сравнили фото. Оказалось, что рисунок морщинок идентичен каждый раз. Но зачем все это нужно? Увы, ученые в этом вопросе еще не разобрались. Предполагалось, что скукоженные пальцы улучшают сцепление. Благодаря этому нашим далеким предкам было легче ходить по мокрым и скользким поверхностям и проще манипулировать предметами. Но эксперименты показали, морщинки на пальцах не дают никаких плюшек, ни ловкости рук, ни дополнительных тактильных ощущений, ничего. В былые времена могущество всех восточных государств практически полностью зависело от верблюдов и их выносливости. Вот некоторые факты об этих уникальных животных. Верблюд пьет как пресную, так и соленую воду. Он даже может выпить воду из мертвого моря, и с ним ничего не случится. Это потому, что почки верблюда фильтруют воду, отделяют от соли и превращают в пресную, пригодную для питья. Верблюд также ест шипы, и они не вредят желудку и кишечнику, потому что его слюна растворяет их, как кислота. У верблюда 2 века.
Одно тонкое и прозрачное, другое толстое и мясистое. Когда в пустыне начинается песчаная буря, он закрывает свое прозрачное веко, чтобы защититься от попадания песка в глаза. Верблюд также может изменять температуру своего тела. Если ему холодно, он повышает температуру, если жарко, он ее понижает. В экстремальных условиях верблюды могут не пить около 30 дней и не есть до нескольких месяцев. Внушительные запасы питательных веществ, но не воды, у верблюдов хранятся в виде жира в одном или двух горбах, в зависимости от вида. Во время длительных переходов верблюд может потерять почти треть своей массы, а затем быстро ее восполнить, выпивая за раз до 15 литров воды. Верблюжья шерсть по праву считается самой теплой в мире. Она хорошо держит тепло и защищает от сырости. Верблюжий шерстяной покров на солнце может нагреться до 80 градусов, в то время как температура тела не будет превышать 40. В бурю и холод тело верблюда всегда останется сухим, так как шерсть будет обеспечивать не только скорейшее поглощение влаги, но и быстрое ее испарение. Примерно до 1 года у верблюда шерсть белого цвета. Именно такой пух ценится больше всего, так как он самый тонкий, мягкий и нежный. Окрас у верблюда меняется по мере роста наружных волос. Кстати, верблюжья шерсть не поддается окрашиванию, поэтому цветовая палитра изделий из нее не слишком широка. Народ Баджао – первое племя в мире, которое научилось адаптироваться к жизни под водой. Всю свою жизнь они проводят в море и ищут пищу на дне океана. Они живут во временных домах на сваях и на своих лодках, разбросанных по морям Индонезии, Малайзии и Филиппин. Так они живут уже более 1000 лет, и их питание полностью зависит от окружающих морепродуктов. Это заставляет их целый день работать под водой, чтобы ловить креветок, крабов, рыбу и кальмаров. Поэтому баджао прокалывают барабанные перепонки, чтобы сбалансировать давление между наружным и средним ухом, что помогает им избежать дискомфорта при нырянии на большие глубины. Однако прокол барабанной перепонки может также снизить слуховую способность и сделать их восприимчивыми к ушным инфекциям. Это компромисс, на который баджао должны пойти, чтобы жить под водой. Крайне необычно, что они могут нырять более 13 минут на глубину 60 метров ниже поверхности океана. Почему они способны на это? Оказывается, у них селезенка значительно больше, чем у обычных людей. Она может перекачивать больше кислорода в кровь и работает так же, как биологический акваланг. Их селезенка имеет объем больше, чем у нормальных людей, более чем на 50%. Уникально то, что эта особенность встречается не только у дайверов, но и у других членов племени, включая детей, которые никогда ранее не ныряли. Это означает, что им стало легче жить под водой. История, произошедшая на съемках фильма с Ричардом Гиром в главной роли, изменила его отношение к обездоленным. На улице Нью-Йорка к переодетому бедняком Гиру подошла французская туристка Карина Гомбо и вручила ему пакет с едой, приняв голливудского актера за настоящего бездомного. Когда я к нему подошла и протянула пакет, он спросил, что в нем. Я ответила, что пицца, но, к сожалению, холодная. Он поблагодарил меня и сказал: «Да хранит вас Бог», — вспоминает Карина. После произошедшего Ричард Гир написал в своем блоге: «Когда я ходил по Нью-Йорку переодетым бездомным, никто меня не замечал, и я почувствовал, каково это быть бездомным человеком. Люди просто шли мимо и смотрели на меня с отвращением. Лишь одна дама была добра и дала мне немного еды. Этот опыт я никогда не забуду. Мы так часто забываем, насколько мы благословлены. Мы не должны принимать это как данность, и если мы можем кому-то помочь в нужде, нам следует помогать». Поэтому после этого я ходил и давал еду и $100 каждому встретившемуся мне бездомному. Они плакали и были очень благодарны. Будьте тем изменением, которое вы хотите видеть в этом мире. Самая счастливая неудачница в истории мореплавания. Вайлет Констанс Джессоп – стюардесса легендарного «Титаника», которая пережила 3 кораблекрушения за 5 лет, но каждый раз ей чудом удавалось спастись. Вайлет родилась в Аргентине в семье ирландских иммигрантов. В детстве девочка заболела туберкулезом, и никто не верил, что она выживет. Но Вайлет выкарабкалась. После смерти отца Джессопы перебрались в Англию, где вскоре заболела и мать. Вайлет была старшей из 9 детей, и ей пришлось обеспечивать семью.
Тогда она устроилась работать стюардессой на элитных лайнерах. В 1911 году 23-летняя девушка попала на «Олимпик», крупнейший трансатлантический лайнер того времени. Вайлет не хотела работать на корабле из-за неподходящего климата во время плавания, но в тот момент она очень нуждалась в деньгах. 20 сентября, после неудачного маневра, «Олимпик» столкнулся с крейсером «Хоук». К счастью, в той катастрофе никто не пострадал. В 1912 году Вайлет перевели на «Титаник». Она снова не хотела отправляться в плавание, но ее убедили. Работа на таком крупном корабле сулила большие перспективы. 10 апреля лайнер под управлением капитана Эдварда Джона Смита, командовавшего «Олимпиком» во время той самой аварии, отправился в Нью-Йорк. Ночью 14 апреля девушка уже почти засыпала, когда почувствовала толчок. Всех стюардесс попросили собраться на верхней палубе и спуститься на шлюпке. Так экипаж хотел показать, что эвакуироваться безопасно. Позже Вайлет призналась, что в тот момент она беспокоилась только о новой зубной щетке, оставленной на корабле. В 1916 году девушка устроилась на борт «Британика», но уже в качестве медсестры. В разгар Первой мировой корабль использовали для транспортировки раненых. 21 ноября судно подорвалось на немецкой мине. Вайлет снова оказалась в спасательной шлюпке. Однако винт лайнера продолжал работать, и лодку затянуло под киль. Девушка сильно ударилась головой о корпус корабля, но отделалась лишь легкой травмой. Свою третью катастрофу Вайлет пережила с юмором. Она рассказывала, что в этот раз не забыла зубную щетку в каюте. Несмотря на все трудности, женщина продолжила работать на кораблях. Она была стюардессой до 1948 года и осталась единственной, кто пережил все катастрофы лайнеров класса «Олимпик». Когда вы опускаетесь на глубину 200 метров под поверхностью океана, привычный мир исчезает. Свет солнца тускнеет, превращаясь в синюю дымку, и вы входите в сумеречную зону, границу между жизнью и бездной. Здесь фотосинтез невозможен, а выживание зависит от биолюминесценции. Существа этого мира носят свой собственный свет, чтобы охотиться, прятаться или подавать сигналы. Их тела словно созданы из тайны, тьмы и электрического сияния. Самое глубокое человеческое погружение всего 332 метра, и даже оно едва задевает верхний край этой зоны. Кашалоты, гиганты морей, опускаются гораздо глубже, на 2 километра, в поисках легендарных кальмаров. После 1000 метров начинается полуночная зона, царство вечной тьмы. Здесь солнечный свет больше не существует, давление в 100 раз выше, чем на поверхности, и каждый вдох кажется невозможным. Это мир чудовищ, угри с пастями, способными проглотить добычу целиком, рыбы-удильщики со светящимися приманками и хищники-призраки, прозрачные как стекло. На глубине 4000 метров начинается зона абиссала, бескрайние равнины, покрытые ледяным покоем. Температура чуть выше нуля, жизнь редка, но невероятно стойка. Здесь обитают гигантские трубчатые черви, морские огурцы и странные создания, способные выживать там, где любое другое существование кажется невозможным. И, наконец, Хадаль. Мир, начинающийся с 6 километров. Он скрыт в глубоководных впадинах, куда почти не проникает даже наука. Марианская впадина уходит на 10 935 метров, настолько глубоко, что Эверест мог бы исчезнуть под водой с запасом. Давление чудовищное, но даже здесь жизнь не сдается. Крошечные амфиподы, микробы и загадочные улитки продолжают цепляться за существование. Парадоксально, но больше людей побывало на Луне, чем в этих безднах. Каждый спуск — это не просто исследование океана, а путешествие в самое сердце неизвестного. В глубинах Земли скрыты ответы о происхождении жизни, ее выносливости и, возможно, о существовании ее вне нашей планеты. Мир под поверхностью напоминает, чем глубже мы погружаемся, тем ближе становимся к разгадке самих себя.
Великий самозванец, вылечивший 15 из 16 больных, не будучи хирургом. На фото Фердинанд Уолдо де Мара, более известный как Великий самозванец. Он прославился тем, что выдавал себя за десятки специалистов, от монаха и адвоката до тюремного директора и врача. Удивительно, но он почти никогда не делал это ради денег, ему нужно было лишь уважение. Де Мара обладал фотографической памятью и высоким IQ, что помогало ему вживаться в роли. В 16 лет он сбежал из дома, жил с монахами, позже пошел в армию, а затем во флот. Попытка выдать себя за офицера не удалась, и он инсценировал самоубийство, чтобы исчезнуть. Под именем психолога Роберта Френча преподавал в колледжах, пока его не разоблачили. Де Мара получил 18 месяцев тюрьмы за дезертирство. После освобождения он вновь сменил личность, учился на юриста, снова стал монахом и даже основал колледж. Позже, представившись хирургом Джозефом Сирой, попал на канадский эсминец «Каюга» во время Корейской войны. Там ему пришлось экстренно оперировать 16 раненых. Он в одиночку провел сложнейшие операции, вооруженный лишь учебником по хирургии. 15 солдат выжили. Газеты писали о подвиге, пока мать настоящего Сиры не узнала о подмене. ВМС Канады не стали выдвигать обвинения, и Де Мара вернулся в США. Позднее он работал в тюрьме Техаса, где успешно внедрил психологическую программу перевоспитания заключенных, был консультантом в приюте и приходским священником. Фердинанд де Мара умер в 1982 году. О его жизни написаны книги, сняты фильм и сериал. Вот как пассажиры садились на дирижабли. Британский гигант Ар-101, 1930 год. На этой редкой исторической фотографии запечатлен момент посадки пассажиров на один из самых амбициозных дирижаблей в истории – британский Ар-101. В начале 20 века дирижабли считались транспортом будущего. Роскошные, плавные, способные преодолевать огромные расстояния над океанами, они должны были изменить мир путешествий. Ар-101 был настоящим колоссом своего времени, более 240 метров длиной, с каютами, коридорами и даже комфортом, сравнимым с дорогими отелями. Посадка на такие летательные аппараты тоже выглядела впечатляюще. Пассажиры проходили по длинным металлическим трапам прямо к воздушному кораблю, словно поднимаясь на борт лайнера в небе. Однако эта эпоха оказалась короткой и трагичной. Осенью того же года Ар-101 потерпел катастрофу во Франции во время своего первого международного рейса, унесшей жизни большинства людей на борту. После этого человечество постепенно отказалось от пассажирских дирижаблей в пользу самолетов. Сегодня такие кадры – напоминание о смелых мечтах прошлого, когда люди только начинали осваивать небо и верили, что дирижабли станут основой воздушных путешествий. Киарис – гениальное изобретение, опередившее свое время. Зачем нужны сотни отверстий в земле? Эти отверстия в земле – подземный акведук, построенный почти 3000 лет назад в Персии. Называется сооружение Киарис и находится вблизи города Гонабад, что в современном Иране. Благодаря этой водопроводной системе персидские деревни и города могли существовать и развиваться в условиях засушливого климата. Гидротехническая система включала в себя основной колодец, который получал воду из подземного горизонта, систему туннелей, по которой вода транспортировалась в конкретное место, и вертикальные скважины для вентиляции вдоль всего маршрута, что также позволяло конденсировать влагу. Длина Гонабадского Киариза составляет 33 километра, он содержит 427 отверстий. Сооружение, построенное с использованием знаний законов физики, геологии и гидравлики, что только подтверждает высокую степень развития персов. Киарис включен в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Головокружительный рост от миллиметра до 3-метрового диска. Океанская луна-рыба или мола-мола – это настоящий подводный титан, удерживающий титул самой тяжелой костной рыбы на планете.
Только представьте, взрослая особь может весить более 2000 килограммов, что сопоставимо с весом крупного носорога, а ее высота от кончика верхнего до кончика нижнего плавника нередко превышает 3 метра. Эта рыба-великан не просто большая, она поразительно уникальна. Впервые столкнувшись с этим созданием, люди не верили своим глазам. Внешний вид, не похожий ни на что другое в океане, моментально сделал его легендой. Высокое, сплюснутое тело, напоминающее гигантский плывущий блин, и необычно крупные плавники придают ей совершенно сюрреалистический, почти неземной вид. Рыба будто состоит из одной головы с 2 огромными ушами-плавниками, плывущая вертикально. Несмотря на свои устрашающие размеры, Мола-Мола – воплощение безмятежности, настоящий нежный великан глубин. Она проводит много времени, неторопливо дрейфуя у поверхности, часто принимая солнечные ванны, лежа на боку. Этот отдых необходим ей, чтобы восстановить тепло после погружений на большие глубины, где она охотится. А добыча у такого гиганта крайне необычна. В основном это медузы и другие мягкотелые организмы, что делает ее рацион удивительно деликатным для ее весовой категории. Но самое поразительное кроется в ее жизненном цикле. Мола-Мола начинает свое существование с крошечной личинки. Размер только что вылупившейся особи составляет всего около 2,5 мм в длину. При этом они весят меньше 1 грамма. Это означает, что личинкам предстоит увеличиться в размерах до 60 миллионов раз, прежде чем они достигнут своих взрослых пропорций. А затем, словно по волшебству, включается невероятный механизм роста. В благоприятных условиях рыба способна набирать сотни килограммов всего за 1 год. Это один из самых быстрых темпов роста среди всех известных позвоночных. Кстати, привычный нам хвостовой плавник у нее отсутствует. Вместо него у молы-молы есть уплотненный закругленный край, который называется клавус. Именно эта структура выполняет роль руля и придает ей тот самый узнаваемый обрубленный силуэт. Мола-Мола – это живое доказательство того, что в природе всегда найдется место для самых неожиданных и впечатляющих форм жизни. По скромному мнению фотографа, который уже 2 года безвылазно снимает в Африке, самые опасные животные тут не кровожадные хищники, а некоторые травоядные. И одно из топовых мест в этом списке занимают бегемоты. По самым умеренным подсчетам, на их совести около 500 смертей в год, и это только документированные случаи. Африканские биологи тихо намекают, что реальная цифра может быть в 2-3 раза выше. Большинство инцидентов происходит в удаленных деревнях во время рыбалки или переправы через реку, и в официальную статистику попадает лишь малая часть. Это, пожалуй, самые неправильно понятые животные Африки. Они выглядят как толстые мягкие бочки на ножках, живут в воде, гогочут, фыркают и как будто ничего не делают. Но чем больше узнаешь о бегемотах, тем яснее становится. Это не толстячки, это полуамфибийные танки с очень странным набором суперспособностей. Начнем с того, что эти животные буквально пропитаны кровью. Все их тело покрывает красновато-багряная пленочка. В простонародье ее называют потом, но на самом деле бегемоты вообще не потеют. То, что стекает по их коже, это гипосудорофор и норигипосудорофор – 2 пигментированных секрета. Эта смесь одновременно работает как солнцезащитный крем, увлажняющее средство и антибактериальная мазь в одном флаконе. Полезная вещь, когда всю жизнь проводишь под солнцепеком. СПА-процедура, встроенная прямо в кожу. Из-за этого же возник миф о розовом молоке. Чисто визуально оно у бегемотов действительно может быть розовым, но необычный цвет никаких дополнительных свойств не придает. Просто красный секрет иногда окрашивает его в пастельные тона, если самка очень намазана. Дальше еще веселее. Бегемоты не умеют плавать вообще.
Их костная ткань относится к типу пахиостоза. Это когда кость настолько тяжелая и массивная, что по плотности ближе к слоновой, чем к коровьей. В воде она тонет как камень. Толстая кожа и 90% мышечной массы плавучести тоже не добавляют. Поэтому под водой бегемот не плывет, он ходит по дну, отталкивается от него словно на батуте и скользит вперед по инерции, как медленный подводный дирижабль. Это единственное крупное млекопитающее, которое живет в воде, но не умеет держаться на ее поверхности. При этом в озерах, болотах и реках тяжеловесный гигант делает все. Здесь он отдыхает, питается, дремлет, рожает детенышей и устраивает разборки. Трагедия начинается тогда, когда заканчивается вода. В таком случае стаду приходится уходить в поисках нового водоема. И искать новое место они могут в нескольких километрах от предыдущего. Зафиксированы случаи, когда бегемоты проходили до 30 километров в поисках новой воды. Туристов очень удивляет гиппопотам, неспешно расхаживающий посреди голой саванны. Особенно часто на суше бегемотов можно увидеть в Ньерере, национальный парк в Танзании. Там огромное количество сезонных водоемов. Один месяц озера, второй – пыль. Вот и приходится регулярно мигрировать. Чтобы не сгореть, звери держатся в тени или идут ночью. Но назвать такое путешествие неспешным променадом не получится. Это не прогулка, а переезд, причем очень нервный. Дело в том, что бегемоты территориальны до безумия. Им нужно немного воды, немного грязи и много личного пространства. За его нарушение они легко убивают других животных, бегают 35 км в час, ревут громче мотоцикла, могут перевернуть лодку как бумажный стаканчик и при этом выглядят как милые улыбаки. Есть лишь одно существо, помимо сородичей, которое гиппопотам терпит с горем пополам – крокодилы. Их отношения – отдельная песня. Водоемы делятся молча. Рептилии охотятся, бегемоты управляют. Все упирается в равенство противоборствующих сил. Крокодилы едят все, что движется, но взрослых бегемотов они не трогают, слишком опасно. Взрослый гиппопотам сломает крокодила пополам или проткнет клыками, как шампуром. Но негласное перемирие рушится легче легкого. Если крокодил утащит пухлого ребятенка, бегемоты терпеть этого не станут. Полевые исследования в Замбии показывают, что до 30% смертности молодых крокодилов именно от бегемотов. Кстати, сами бегемоты тоже мясом могут побаловаться. Когда жизнь катится под откос, воды мало, стресса много, минералов не хватает или кто-то кого-то довел, бегемот может начать есть падаль, отгонять львов от туши, кусать антилоп, охотиться на молодых крокодилов и даже заниматься каннибализмом. Пищеварение при этом у бегемота чисто травоядное. У него желудок трехкамерный, он не приспособлен к мясу, и оно ему скорее вредит. Но факт остается фактом. Зато травоядная диета – основа благоухающей экосистемы Африки. Бегемоты удобряют водоемы, прокладывают тропы, создают микроландшафты. Их ежедневные выходы на землю формируют целые коридоры в саванне, которыми потом пользуются все, от бородавочников до леопардов. А фекальные взносы в реки, как показывают исследования Университета Юты, влияют на химическое содержание воды и даже на распределение рыб. Ученые отмечают, что бегемоты меняют русло малых рек, создают запруды, формируют заводи и тем самым напрямую влияют на ландшафт. Вообще, конечно, жить на суше рядом с водоемом, населенным бегемотами – это отдельный вид прекрасного. Кроме того, что звери эти агрессивные и здоровенные, так они еще и орут постоянно, очень уж разговорчивые. И голос у них может доходить до 115 дБ. Чтобы понять, насколько это громко, подойдите в разгар дискотеки к колонке. Впечатления неповторимые. Причем вокализируют бегемоты хоть на воздухе, хоть под водой. Это еще одно открытие биологов последних лет. Звери используют двухканальную коммуникацию в обеих средах. Именно поэтому иногда у водоема складывается ощущение, будто кто-то закинул в озеро с бегемотами сабвуфер. И ведь не скажешь такому, что шуметь после 11 ночи незаконно. Кстати, у бегемотов есть и социальные особенности, о которых редко говорят. Долгосрочные наблюдения в Восточной Африке показывают, что их стада – это вовсе не стада, а временные скопления, где почти нет настоящих социальных связей, кроме гарема доминантного самца. Но при этом у них есть трогательные моменты. Самки иногда объединяются в детские ясли, где несколько взрослых бегемотих присматривают за группой детенышей.
А в реабилитационных центрах вроде Тула-Тула в ЮАР документально описаны удивительные случаи. Сироты-бегемоты после выпуска успешно формируют территории, узнают старых товарищей и адаптируются так же хорошо, как и те, кто рос в дикой группе. Можно любить бегемотов за сочетание абсолютной нелепости и абсолютного величия. Это животные, которые не умеют плавать, но живут в воде, не едят мясо, но иногда едят, не выглядят быстрыми, но быстрее любого джипа, который решил подъехать слишком близко. И да, они иногда идут по саванне средь белого дня и делают вид, что все это абсолютно нормально. Это Африка. Знакомьтесь, это Сьюзи, первая шотландская вислоухая кошка в истории. Сьюзи была найдена на ферме недалеко от Коппер Ангус в Тейсайде, Шотландия, в 1961 году. Уши Сьюзи имели необычную складку посередине, что делало ее похожей на сову. Когда у Сьюзи родились котята, двое из них оказались также со сложенными ушами. Одного такого котенка приобрели Уильям Росс и его жена Молли, соседние фермеры, которые были любителями кошек. Именно они и решили заняться селекцией и создали новую породу. Интересный факт: ген вислоухости, который придает такой милый вид кошке, деформирует не только уши, но и при определенных условиях изменяет остальные кости и хрящи в ее теле. Последствия могут доходить вплоть до потери способности самостоятельно передвигаться. Из-за этого в 1971 году крупнейшая фелинологическая организация Великобритании даже объявила скоттиш-фолдов, вислоухих кошек, вне закона. Породу спас генетик Роузмульт Пельц, который выяснил, что ген вислоухости FD является доминантным, то есть он подавляет любой ген, попавший к нему в пару. В итоге у потомства от двух вислоухих шотландцев могут проявиться серьезные отклонения, несовместимые с полноценной жизнью. Но если скрещивать вислоухую и прямоухую кошку, то проблема пропадает. Бобры победили бюрократию и сэкономили $1,2 миллиона. С 2018 года чешские власти работали над дорогостоящим проектом по восстановлению водно-болотных угодий в ландшафтном парке Брды. Но природа добралась до них первой. Семья бобров, живущая в этом районе с 2020 года, инстинктивно построила серию плотин именно там, где они были необходимы, выполнив свою работу лучше и быстрее, чем ожидалось. Результат – процветающие водно-болотные угодья и сэкономленные $1,2 миллиона. В 2012 году британец Уэсли Кэррингтон купил металлоискатель и, решив опробовать его, через 20 минут нашел золото римской эпохи стоимостью 100 тысяч фунтов. Применение ботокса может подавлять эмпатию, способность испытывать глубокие эмоции, а также распознавать эмоции других людей, сочувствовать и сопереживать им. На летних Олимпийских играх 1900 года было застрелено около 300 птиц. Это единственный случай в истории Олимпиады, когда в качестве мишени использовались живые существа. Вороны запоминают лица людей, которые их кормят, и приносят им блестящие или интересные подарки, такие как пуговицы или бусины. В настоящее время в Китае проживает вдвое больше монголов, чем в самой Монголии. Тест Бекдел проверяет, есть ли в сюжете фильма по крайней мере две женщины, разговаривающие друг с другом не о мужчинах. Он показывает, что женщины в кино часто представлены только через отношения с мужчинами. Многие фильмы не проходят этот тест. 74% матерей и 70% отцов в ходе анонимного опроса признались, что одного из своих детей любят больше остальных. В 1973 году, разогнавшись на сверхзвуковом самолете «Конкорд» до скорости около 2500 км в час и синхронизировавшись с движением лунной тени, ученые наблюдали солнечное затмение в течение 74 минут. Стоматология – одна из самых древних профессий.
На человеческом черепе возрастом 9000 лет был найден гнилой зуб, намеренно очищенный и выскобленный специальным инструментом. Первый в истории успешный копировальный аппарат для обычной бумаги Xerox 914 1959 года весил 300 килограммов и имел склонность к возгоранию при интенсивном использовании. Самый длинный зафиксированный приступ непрерывного чихания произошел у 12-летней Донны Гриффитс из Англии. С января 1981 года она чихала 977 дней, делая в первый год около 1 миллиона чихов, в среднем по 2 в минуту. Позже интервалы между ними увеличились. Вероятность рождения левши у матери старше 40 лет в 2 раза выше, чем у женщин до 30 лет. Однажды создателя Linux, Линуса Торвальдса, укусил пингвин в австралийском зоопарке. После этого он полюбил этих птиц и позже сделал пингвина такса талисманом Linux. На этой фотографии единственная сохранившаяся пьеса, написанная рукой Шекспира. Немецкий поэт Фридрих Шиллер мог настроиться на творческий лад лишь тогда, когда на столе в его кабинете стояла тарелка с гнилыми яблоками. Цирк Ронколи в Германии с 2018 года использует в представлениях трехмерные голограммы вместо живых животных. При встряхивании контейнера с ореховой смесью самые крупные орехи, например, бразильские, всегда оказываются на поверхности. Это явление называют эффектом бразильского ореха. Гипотеза о том, что левое полушарие человеческого мозга отвечает за логику и интеллект, а правое за чувства и интуицию, не имеет под собой научных оснований. В Бразилии есть озеро, где ежегодно собираются тысячи змей. Это остров змей Илья-да-Кейма-да-Гранди. Здесь обитает самая ядовитая в мире змея – островная ботрапс, укус которой способен расплавить ткань. Людям вход туда категорически запрещен. В Канаде существует место, где компасы показывают не на север, а в стороны. Это район залива Гудзон. Там под поверхностью Земли находится огромная аномалия в земной коре, из-за которой магнитное поле искажено. Даже современные навигационные приборы дают сбои. Древние римляне верили, что мрачные лица на похоронах могут расстроить душу умершего, а сердитый покойник сулит беды. Поэтому на погребальные церемонии приглашали профессиональных клоунов. Их задача заключалась в том, чтобы развлекать родственников шутками, гримасами и пантомимой, изображая самого усопшего. Клоуны надевали маски, копировали манеру поведения и голос покойного, и профессия похоронного клоуна считалась почетной и уважаемой. Бананы обладают слабой радиоактивностью. Это связано с высоким содержанием калия, в составе которого присутствует природный изотоп калий-40. Любопытно, что в организме человека уже находится около 16 мг калия-40, поэтому мы примерно в 280 раз радиоактивнее одного банана. К тому же избыточный калий-40, полученный с пищей, выводится из организма всего за несколько часов. Некоторые кометы пахнут. Спектральный анализ показал, что их хвосты содержат сероводород и аммиак, вещества, из-за которых комета Чурюмова-Герасименко пахнет смесью тухлых яиц и разлагающейся органики. Космос оказывается не только красивым, но и ароматно-экстремальным местом. На глубине около 600 километров под поверхностью Земли может существовать алмазный дождь. Под огромным давлением углерод превращается в кристаллы, которые формируют микроскопические алмазы, настоящий сверкающий слой в недрах планеты. Испанский конкистадор Франсиско де Орельяно назвал реку Амазонку после того, как в XVI веке его экспедиция подверглась нападению воинов, которыми, по его словам, руководили женщины. Это напомнило ему амазонок из греческих мифов.
Любопытно, что само слово «амазонка», вероятно, имеет древнеиранское происхождение и переводится как «воин». Каждую зиму у северных оленей цвет глаз меняется с золотистого на темно-синий. Это происходит потому, что их глазное яблоко способно адаптироваться к изменениям уровня освещения. В Амазонке растет дерево купуасу, родственное какао, но его плоды пахнут одновременно шоколадом и ананасом. Из них делают десерты, соки и даже амазонский шоколад, без единого грамма какао-бобов. В Японии действует система пожизненного найма «Сюсин-койо». Крупные компании принимают сотрудников сразу после окончания учебы и сохраняют их в штате до пенсии. При отборе оценивают не конкретные навыки, а общий потенциал, после чего работников обучают, развивают и распределяют по ролям в интересах компании. На Земле обитает около 8,7 миллионов видов животных, но науке удалось описать лишь примерно 2,16 миллиона. Это означает, что большая часть живых существ до сих пор не изучена и не классифицирована. У человека примерно 60 тысяч мыслей в день, и большинство из них повторяются. Ученые выяснили, что около 80% наших мыслей — это вариации уже знакомых тем, что объясняет, почему мозг часто зацикливается на определенных переживаниях. Совы не могут двигать глазами. Их глазные яблоки имеют вытянутую трубчатую форму и закреплены в черепе. Поэтому, чтобы оглядеться, сова поворачивает голову почти на 270 градусов. Это делает ее взгляд особенно пронзительным и точным. В Исландии есть место, где можно одновременно стоять между двумя континентами. Разлом Сильфра – разрыв между евразийской и североамериканской тектоническими плитами, и расстояние между ними увеличивается примерно на 2 см в год. Вода там настолько прозрачна, что видимость достигает 100 метров. Если смешать воду с опилками и заморозить полученную смесь, такой лед будет таять очень медленно. Даже при комнатной температуре процесс может растянуться на недели. В России, в Оймяконе, зарегистрирована одна из самых низких температур, когда-либо измеренных в обитаемых местах Земли – минус 71,2 градуса. При такой погоде воздух становится настолько густым, что дыхание буквально звенит, а металлические предметы могут примерзнуть к коже за доли секунды. В центре нашей галактики находится сверхмассивная черная дыра – Стрелец-А. Она в 4 миллиона раз тяжелее Солнца, и свет от окружающих звезд буквально искривляется вокруг нее, создавая эффект космического водоворота. Ученые наблюдают, как она постепенно поглощает пыль и газ, излучая мощные вспышки энергии. У Ярослава Мудрого было 7 детей, 4 сына и 3 дочери. Пока сыновья получили княжество и правили русскими землями, судьба дочерей сложилась за границей. Старшая, Анастасия, вышла замуж за венгерского герцога Андраша. Средняя, Елизавета, стала супругой норвежского короля Харальда. Младшая, Анна, уехала во Францию, где сначала стала женой короля Генриха I, а после его смерти вышла замуж за графа Рауля де Крепи. Так дочери Ярослава Мудрого вошли в правящие дома разных европейских стран. В 2010 году семья, готовясь к выселению из-за ипотечных долгов, случайно обнаружила у себя комикс Action Comics номер 1 «Первое появление Супермена». Экземпляр оказался в отличном состоянии и был продан на аукционе за $436 тысяч, что позволило полностью закрыть долг и сохранить дом. В 1966 году в Японии произошел резкий спад рождаемости, на примерно 500 тысяч детей меньше, чем в 1965 и 1967 годах. Причиной стало древнее суеверие, связанное с 60-летним календарным циклом. 1966 считался годом огненной лошади.
По поверьям, девочки, рожденные в этот год, якобы приносят несчастье и могут погубить будущего мужа. Из-за этого многие японские семьи сознательно откладывали рождение детей, что и привело к демографическому провалу. В Мексике есть река под водой – Синоте-Анджелита. Из-за разницы плотностей пресной и соленой воды подводный поток выглядит как настоящая подземная река со склонами и туманом из сероводорода. Водолазы называют это место биосферой в двух слоях. На спутнике Юпитера Ио постоянно происходят извержения. Это самый вулканически активный объект в Солнечной системе. Сотни вулканов выбрасывают серу и лаву на десятки километров, создавая пейзаж, напоминающий живую планету из фантастического фильма. Ученые изобрели способ хранить информацию в ДНК. 1 грамм ДНК может вместить около 215 миллионов гигабайт. Это эквивалент 1000 современных серверов, упакованных в каплю вещества. Такое будущее хранилищ данных уже становится реальностью. Во времена Екатерины II в России втайне чеканили голландские дукаты. В 1768 году в Российской империи была налажена секретная чеканка поддельных голландских дукатов, широко обращавшихся по всей Европе. Монеты изготавливались с исключительной точностью и почти не отличались от подлинных. Над штемпелями работал ювелир Иоганн Гасс. Эти монеты, известные как лабанчики или арабчики, изначально предназначались для скрытых международных расчетов, а позднее начали использоваться и во внутреннем обращении. В Китае есть гора Джанъе-Данся, одно из самых ярких чудес природы. Ее разноцветные полосы – результат миллионов лет эрозии и оседания песчаника с разными минералами. Когда солнце низко, горы переливаются всеми цветами радуги, словно кто-то разлил краски по склонам. Есть вулкан, который извергает не лаву, а лед. На Марсе находится вулкан Олимп, самый высокий в Солнечной системе. Он настолько огромен, что его основание по размеру сопоставимо со всей территорией Франции, а вершина покрыта замерзшими облаками. Озеро Хаяха, спрятанное в скалистых горах Колорадо, поражает своим необычным бирюзово-зеленым цветом. Такой оттенок воде придают мельчайшие частицы измельченного ледникового камня, каменная мука, отражающая солнечный свет. Из-за труднодоступности это место сохранило почти первозданную природу и считается одним из самых диких уголков скалистых гор. У фламинго розовый цвет неприродный. В дикой среде их перья белые, но из-за каротиноидов в пище, ракушки и водоросли, их перья постепенно окрашиваются в розовый оттенок. Без такого рациона фламинго побледнеет. Коренные американцы высаживали 3 сестер – тыкву, кукурузу и вьющуюся фасоль – рядом, потому что эти культуры отлично дополняют друг друга. Кукуруза служила опорой для фасоли, фасоль обогащала почву азотом и помогала удерживать кукурузу при ветре, а тыква сохраняла влагу и препятствовала росту сорняков. Во время Второй мировой войны американская компания Bicycle по заказу правительства США выпускала специальные колоды для пленных в немецких тюрьмах. При намокании у карт отклеивалась рубашка, под которой скрывались топографические карты с маршрутами побега. После атомной бомбардировки американцами Хиросимы второй целью был японский город Кокура, однако из-за сильной облачности было принято решение действовать по запасному плану и атаковать Нагасаки. В X-XI веках 80% территории современной Испании занимало мусульманское государство. Рукокрылые – самые маневренные летуны на планете, куда более ловкие, чем птицы и насекомые. В Чернобыльском реакторе обнаружены грибы, питающиеся радиацией с помощью радиосинтеза, превращая излучение в химическую энергию.
Выражение «альтер-эго» происходит от европейского обычая. Когда король передавал кому-то свою власть, он давал ему звание королевского второго «я» – «альтер-эго регис». На этом фото легендарный наклон форварда в исполнении Майкла Джексона и его танцоров, бросающий вызов возможностям человеческого тела. Секрет этого трюка был в специально разработанной обуви. На подошве был установлен механизм, крепившийся на болт, прикрепленный к полу, что позволяло артистам выполнять наклон, сохраняя баланс и создавая впечатление невозможного движения. Изобретение было запатентовано Джексоном в 1993 году. Строительство Саграда Фамилия началось в 1882 году. К 1906 году работы шли уже 24 года. Антонио Гауди возглавил проект в 1883 году и постепенно сформировал его уникальный стиль – природные формы, высокие шпили и глубокую религиозную символику. В то время были построены лишь части фасада Рождества и несколько шпилей. На фото видна совсем другая Барселона. Саграда Фамилия стояла на окраине города, вокруг были пустыри, мусор и паслись животные, а не плотная застройка. Строительство продвигалось медленно, так как зависело от пожертвований, а позже его затормозили политические события и гражданская война в Испании. Поэтому базилика остается незавершенной уже более 100 лет. На суше самым быстрым животным считается гепард. Он может разгоняться до примерно 112 км в час, но удерживать такую скорость всего 20-30 секунд. Гепард делает ставку на резкий рывок, а не на выносливость, потому что быстро перегревается. В воздухе рекорд принадлежит соколу Сапсану. Во время охотничьего пикирования он разгоняется до 389 км в час, складывая крылья и используя силу тяжести. Это необычный полет. Горизонтально сокол летает значительно медленнее, около 88-96 км в час. В воде самой быстрой рыбой часто называют парусника. Раньше ему приписывали скорость до 110 км в час, но эти данные спорные. Современные исследования показывают, что обычно он плавает со скоростью примерно 56-72 км в час. Все скорости примерные и могут отличаться в зависимости от условий, способов измерения и конкретного животного. Когда речь заходит о долголетии, в мире животных есть настоящие рекордсмены. Некоторые виды живут в разы дольше большинства существ благодаря особенностям их организма. Изучая их, ученые лучше понимают, как работает старение и эволюция. Среди самых известных долгожителей – гренландская акула, галапагосская черепаха, гренландский кит и океанский куахок. Гренландская акула – самое долгоживущее позвоночное животное на планете. Она может прожить более 400 лет. Эти акулы обитают в холодных и глубоких водах Арктики и растут очень медленно. Половой зрелости они достигают только примерно к 150 годам. Считается, что медленный обмен веществ и холодная среда помогают им жить так долго. Галапагосские черепахи – символ спокойствия и выносливости на суше. Они могут жить около 190 лет и даже дольше. Черепахи медленно растут, мало стареют и хорошо приспособлены к жизни в условиях нехватки пищи и воды. Даже в пожилом возрасте они остаются активными и способны к размножению. Гренландский кит – один из самых долгоживущих млекопитающих. Некоторые особи живут более 200 лет. Эти киты приспособились к жизни в ледяных водах, у них большой размер тела, медленный обмен веществ и почти нет естественных врагов. Их организм хорошо сопротивляется болезням и возрастным изменениям, поэтому ученые активно их изучают. Океанский куахок – моллюск-рекордсмен, который может прожить более 500 лет. Он обитает в холодных водах Северной Атлантики и растет крайне медленно. Самый известный экземпляр по имени Минк прожил свыше 5 веков. Эти моллюски показывают, что долгожителями могут быть не только крупные животные, но и беспозвоночные.
Все эти животные доказывают, что жизнь может длиться столетиями. Медленный рост, низкий обмен веществ и устойчивость к болезням помогают им выживать там, где другие виды не справляются. Их изучение помогает ученым лучше понять природу старения и сохранить баланс в экосистемах. Эта птица не касалась земли 10 месяцев. Она ест, пьет и даже спит в полете. Знакомьтесь, черный стриж, абсолютный экстремал авиации среди птиц. 10 месяцев без посадки. Шведские орнитологи в 2016 году наблюдали за этими птичками и доказали, черные стрижи с августа по май вообще не приземляются. Все это время они живут в воздухе, охотятся, пьют дождевую воду и даже спят. Стриж поднимается на высоту 2-3 километра и засыпает, отключая одно полушарие мозга, второе продолжает контролировать полет. Плюс 1000 микроснов по 2-3 секунды в день. Это единственная птица с таким экстремальным режимом сна. Птичка почти не адаптирована для того, чтобы жить на поверхности. Если сядет на землю, может погибнуть. Лапки стрижа не для ходьбы. Все пальцы направлены вперед, как крюки. Он может цепляться за стены и скалы, но почти не умеет взлетать с ровной поверхности. За один заход стриж может собрать до 1000 насекомых. За день съедает до трети собственного веса и пролетает сотни километров. Немного интересных цифр, которые демонстрируют фантастические возможности этой птички. Скорость до 120 километров в час. За жизнь более 3 миллионов километров, 7 полетов до Луны и обратно. За время роста одного птенца приносят около 40 тысяч насекомых. Стопа, у которой второй палец длиннее большого, известна как греческая стопа. В медицине она носит название «палец Мортона» по имени описавшего ее ортопеда Дадли Джо Мортона. Эта унаследованная особенность строения редко вызывает проблемы со здоровьем, хотя иногда может осложнить выбор обуви. Интересно, что на протяжении веков именно такая форма стопы считалась эстетическим эталоном. Она воплощала идеал гармонии в древнегреческой и римской скульптуре, а позже в произведениях эпохи Возрождения. Даже статуя свободы следует этому канону. Следы греческой стопы археологи находят и в кельтском искусстве, что говорит о ее широком культурном значении. Сегодня греческая стопа встречается примерно у 10-15% людей. Стеллан Скарсгард ради роли в «Пиратах Карибского моря» сознательно предпочел классический грим современным технологиям motion capture. Остальные актеры приходили на площадку за пару минут до съемки, им ставили точки на лице и все. А я проводил в гримерке по 6 часов. Но мне это по-настоящему нравится наблюдать, как художники творят, вспоминает он. В 1502 году Леонардо да Винчи сделал то, что даже сегодня кажется невозможным. Имея под рукой лишь линейки, компасы и транспортиры, он создал карту итальянского города Имолы, такую точную, что она почти не отличается от современных спутниковых снимков Google Maps. Леонардо измерял углы улиц, расстояние между домами, направление дорог, все вручную, шагами, наблюдением и чистой математикой. Никаких дронов, никаких спутников, только человек, который видел мир иначе. Его карта стала революцией в картографии. Идеальная перспектива, точные пропорции, невероятная детализация. Она до сих пор поражает ученых, как будто да Винчи заглянул на 500 лет вперед. Гений остается гением во всем, к чему прикасается. И эта карта – еще одно доказательство того, что для Леонардо границ не существовало. В XVII веке ананас стоил как карета, около $8000 на современные деньги. Их не ели, их брали в аренду для вечеринок. Если в Лондоне второй половины 1600-х вы шли по улице с ананасом, вы были богаче всех вокруг. И нет, его почти никто не ел. Почему он был таким дорогим?
Ананасы везли из тропиков, а в Европе их пытались выращивать в специальных отапливаемых теплицах. Их грели навозом и торфом, поддерживали постоянную температуру и влажность. Один плод рос 3 года и требовал ухода почти как породистая лошадь. Ананас ставили в центр стола как главное украшение банкета. Его носили на приемы и балы, чтобы показать уровень достатка. Съесть его считалось дикостью, примерно как сегодня порвать дизайнерскую сумку ради хайпа, хотя в соцсетях и не такое показывают. В Лондоне существовали службы аренды ананасов. Фрукт брали на вечер, демонстрировали гостям и утром возвращали владельцу. Один и тот же ананас мог поработать на десятки приемов подряд. В 1675 году садовник впервые вырастил ананас в Англии и торжественно вручил его королю Карлу II. Этот момент даже увековечили на официальном портрете кисти Хендрика Данка. Фрукт подавали как символ имперской мощи и контроля над заморскими колониями. На фото самый узкий город в мире Яньцзинь, Китай. Город, который пугает своей геометрией. Ширина варьируется от 30 до 300 метров, а вокруг пропасть. С дрона он выглядит нереально. Тонкая полоска многоэтажек, зажатая между отвесными скалами и бурной коричневой рекой Хэнцзян. Кажется, что стоит реке подняться на метр, и все дома просто сморят. Но нет, здесь живут тысячи людей, и никто даже не думает съезжать. Город возник здесь не случайно. В древности река была главной транспортной артерией для перевозки соли. Люди поселились тут, чтобы обслуживать торговлю, и многие не хотят уезжать. Уже привыкли. Говорят, что горы на них не давят, а обнимают. Ущелье такое узкое, что город растет только вверх. Дома стоят на огромных бетонных сваях, как на курьих ножках. Когда река выходит из берегов, затапливаются только сваи, а жилье остается сухим. У каждого дома тут лодка, не для рыбалки, а на случай внезапного наводнения. У города есть только одна дорога. Если случается авария, жизнь останавливается. Самое странное, что люди здесь не просто выживают. Они работают, торгуют, растят детей, ходят друг к другу в гости по одной единственной улице. Кто-то поднимается утром в горы собирать сливы и лекарственные травы. Кто-то открывает кафе для туристов, которые приезжают посмотреть на город, который не должен был существовать. Кстати, сейчас, когда солевой бизнес не так актуален, именно туризм стал важным источником дохода для города. Город, который висит между водой и обрывом, и все равно живет. Было время, когда искусство и жизнь были неразделимы, отражением наших историй, мечтаний и страхов. Каждый мазок, каждая скульптура, каждая инсталляция несли в себе замысел и глубину. Искусство не просто рассматривали, его ощущали, проживали и запоминали. Оно формировало пространство, меняло восприятие и питало душу. Сегодня современное искусство нередко создает тихую дистанцию. Минимализм, повторение и концептуальная абстракция могут сделать произведения холодными, вызывающими восхищение формой, но не чувствами. Лишенные нюансов, истории или эмоционального отклика, даже технически безупречные работы способны оставить нас равнодушными. Настоящее искусство удивляет, провоцирует и побуждает к размышлению. Когда эта искра исчезает, перед нами остаются предметы, а не переживания. На могилу этой собаки вместо цветов кладут веточки. Доподлинно неизвестно, чья именно эта собака, но считается, что Рекс был питомцем Джона Стоу, давнего нью-йоркского торговца фруктами, который скончался в 1884 году, и их могилы расположены рядом. Считается, что он приносил ветки хозяину на обогрев, спасая его от холода. В течение многих лет посетители собирают в окрестностях палки и опавшие ветки и кладут их на лапы статуи. Статуя расположена под деревом, с которого падает много веток, поэтому людям легко оставлять небольшие подношения. Некоторые посетители
также кладут фотографии своих питомцев, в том числе ушедших из жизни собак, как символическую просьбу к Рексу присмотреть за ними. Джейсон Льюис стал первым человеком, который обошел весь мир, используя только свои мышцы. Он передвигался пешком, ездил на велосипеде и переплывал водоемы на гребных лодках. Его путешествие длилось 13 лет, за которые он столкнулся с нападениями крокодила и акулы, едва не погиб от сепсиса посреди океана, чудом избежал тюрьмы в Египте по обвинению в шпионаже, дважды перенес малярию и 3 раза стал жертвой ограблений. Среди примерно 8 тысяч терракотовых воинов, созданных для защиты первого императора Китая, лишь один был найден почти идеально сохранившимся. Даже протектор на его обуви вырезан так, будто он вот-вот сделает шаг. Каждый солдат был вылеплен вручную более 2200 лет назад. Ни копии, ни штамповка. Уникальные лица, прически, характеры, выражения, когда-то расписанные яркими красками, которые исчезли при первом дыхании воздуха. После смерти императора в 210-209 годах до нашей эры подземный комплекс охватили пожары. Кровли рушились. Армия выживала по осколкам, и то лишь благодаря десятилетиям кропотливой реставрации, словно кто-то собирал гигантский трехмерный пазл, рассыпавшийся веками ранее. Но главный секрет по-прежнему запечатан. Погребальная камера Цинь-Шихуана, сердце некрополя, до сих пор не вскрыта. Древний историк Сыма Тянь писал о реках жидкой ртути, текущих под небом из жемчужин, выложенных звездами. Современные исследования действительно фиксируют аномально высокий уровень ртути в почве, тихий шепот древних легенд. И потому терракотовая армия все еще стоит в тишине. Вечные стражи империи, которая спит под землей, нетронутая и ждущая своего часа. До начала 20 века на юго-западе Франции, в регионе Ланд, можно было встретить удивительное зрелище – пастухи, шагающие на ходулях. Ходули давали им сразу несколько преимуществ. С высоты они видели стада на далеком расстоянии и могли быстрее заметить хищников. К тому же пересеченные болотистые земли Ланда было легче преодолевать именно так, длинными шагами, словно по воздуху. Этих людей называли ландцами, и они стали настоящим символом региона. Есть старые фотографии, где пастух на ходулях, опершись на длинный посох, сидит посреди поля и зорко следит за овцами. Сегодня ходули ландских пастухов уже история, но в старых хрониках они выглядят так, будто шагают не только над болотами, но и над временем. В 1835 году человек, копавший пруд, обнаружил под землей нечто удивительное. 70-футовый туннель, полностью покрытый морскими раковинами, которые образовывали замысловатую мозаику площадью около 2000 квадратных футов и состоящую примерно из 4,6 миллиона раковин. Находка была сделана в Маргейте, Англия, когда Джеймс Ньюлов и его сын проникли в то, что сейчас известно как Ракушечный грот. Внутри каждая поверхность была покрыта аккуратно уложенными мидиями, морскими улитками, гребешками и устрицами. Грот был открыт для публики в 1838 году, но его происхождение и назначение до сих пор остаются загадкой. Некоторые считают, что это был древний храм, другие думают, что это была декоративная постройка или тайное место для встреч. Даже спустя почти 2 столетия Ракушечный грот по-прежнему вызывает удивление и любопытство. Кто его создал и зачем? В 2017 году Равери Барибал, главный старшина маори в Королевском военно-морском флоте Новой Зеландии, стал первым действующим военнослужащим, которому официально разрешили носить полную татуировку моко на лице во время службы.
После 20 лет службы Барибал подал заявление и получил разрешение на традиционную татуировку маори в соответствии с политикой военно-морского флота. Моко, нанесенное его братом, символизирует его культурную самобытность, военные достижения и жизненный путь. Тату Моко – это священная для маори практика, имеющая глубокий смысл, связанный с происхождением и жизненным опытом. Одобрение Барибала стало важным событием в деле признания культуры в вооруженных силах Новой Зеландии. Его пример вдохновил других, в том числе Мелани Хуата Лукас, первую женщину маори в военно-морском флоте, которая сделала Моко Кауаэ в форме. Средняя толщина льда в Антарктиде составляет невероятные 2,16 километра. Представьте себе стену льда, возвышающуюся над всем Манхэттеном. Еще более умопомрачительно. В Терре-Адели лед достигает рекордных 4776 метров, накопленных за миллионы лет. Во время аукционов Небраска, США, более 200 фермеров хранили молчание, чтобы молодой человек по имени Дэвид мог выкупить ферму площадью 80 акров, которая принадлежала его семье на протяжении нескольких поколений. Когда он и его отец сделали ставку, ни один другой фермер не сделал их. Аукционист трижды запросил новые заявки, но ответа не последовало. Жест солидарности и уважения сообщества позволил Дэвиду вернуть свое семейное наследие. Меч Гальгано – это реальный меч XII века, вонзенный в камень итальянским рыцарем Гальгано Гвидотти в 1180 году, после того, как он решил отказаться от войны и стать отшельником. Меч находится в часовне возле Сиены и остается там по сей день, защищенный от вандалов стеклянным колпаком. Исследования меча показали, что он относится к XII веку и соответствует эпохе Гальгано. Канадский черный волк – самый крупный волк в мире. Длина тела достигает 160 сантиметров, масса взрослого самца до 80 килограммов, отлично приспособлен для передвижения по глубокому снегу и жизни в суровых климатических условиях. Эти волки, в отличие от других своих собратьев, почти никогда не воют. Фотограф Габриэль Бонфа даже не подозревал, что одно из самых редких и желанных животных сам придет к нему в гости. Гривистый волк – тот самый зверек, которого обычно мечтают увидеть где-то далеко, в саванне, и часами выслеживают безуспешно. А здесь случайная, почти домашняя встреча прямо рядом с его домом. «Самая неожиданная встреча года», — написал Бонфа, и трудно с ним не согласиться. Такие моменты дарит только сама природа. Шабака — советская порода собаки, гибрид шакала и лайки. Другие названия — шалайка, собака Сулимова. Работают в аэропортах. Обладают экстраординарным нюхом. Всего в мире насчитывается около 100 особей. Сохраняют работоспособность при температурах от минус 70 до плюс 50 градусов. На фото пчелы, которые возвращаются в улей с пыльцой. У них на задних лапках есть специальные корзины для пыльцы, которые функционируют как маленькие карманы, а щетинки и волоски позволяют все это удерживать. Пчелы сыграли огромную роль в эволюции живой природы и для роста биоразнообразия растений. Они оказались очень эффективными опылителями, подвинув в этой нише других насекомых. До появления пчел видов растений было в сотни раз меньше, так что красотой лугов и обилием фруктов мы во многом обязаны именно этим маленьким труженикам. Спустя 30 лет на том же рынке. В 1987 году фотограф из Венгрии Аттила Манек сделал на рынке в Будапеште снимок матери и дочки, который в 2020 году получил широкую известность благодаря интернету и стал мемом. Всех покорил способ транспортировки ребенка, которым воспользовалась женщина.
Когда автор снимка Аттила Манек узнал о популярности снимка, он признался, что не знает, кто выложил в интернет его давний снимок, но против этого ничего не имеет. И раз такое дело, почему бы не повторить фото с теми же героинями, только спустя 33 года, подумал Манек. И в 2020 году реализовал свою идею на том же месте и с теми же людьми. Фотографу не составило особого труда найти маму и ее дочку с фото, ведь они являются его женой Марти и дочкой Эника. Форт Толукко – небольшое укрепление, возведенное в 1522 году нашей эры на восточном побережье Тернате, обращенном к Халмахере, расположенное в деревне Дуфа-Дуфа на краю города Тернате, на острове Тернате, одного из островов Малуку в современной Индонезии. Это был один из колониальных фортов, построенных для контроля торговли специями гвоздики, которые до XVIII века встречались только на Малукских островах. Высота — 6 метров. Каменный форт, сидящий на мысе около 10,5 метров над уровнем моря. В Японии, если человек напился и лег прямо на асфальт, прохожие не трогают его, не снимают сторис и не вызывают полицию. Они просто ставят рядом бутылку воды или газировки, чтобы пробуждение подвыпившего было мягче. Иногда случается так, что вокруг человека образовывается целый бар с напитками в ассортименте, как на фото. Вот такая коллективная забота о братьях наших перебравших. Дерните шелковую закладку, и пистолет выстрелит. Он стреляет даже когда книга закрыта. Пистолет изготовлен для Франческо Морозини, дожа Венеции, жившего в XVII веке, примерно в одно время с мушкетерами. Морозини был одним из лучших адмиралов своего времени и успешно сражался с турками. Однако венецианский дож очень боялся покушений, и даже когда шел в церковь, всегда брал с собой эту книгу. Закладка соединялась со спусковым крючком пистолета, вмонтированного в книгу. Тайное оружие не пригодилось. Морозини умер своей смертью в возрасте 74 лет. Кевин Брикс – бывший офицер дорожного патруля Калифорнии, который остановил более 200 человек от непоправимого на мосту Золотые ворота. Когда Брикс находит человека, склонного к непоправимому, он обычно начинает с ним разговор, спрашивая, как у него дела, а затем спрашивает его планы на следующий день. Если у них нет планов на следующий день, он пытается строить планы вместе с ними, приглашая их вернуться на мост, если их план не сработает в конце дня. Изображение на экране сделано в 2005 году, когда Брикс потратил 60 минут, убеждая Кевина Бертия перелезть через перила моста. Бертия в итоге остался жив, женился, и в браке родилось несколько детей. Брикс получил прозвище «Страж Золотых ворот» за то, что спас жизни более 200 человек. Думаете, в природе не бывает прямых линий? Еще как бывает. На фото кристалл перита, он же железный колчедан, смесь железа с серой. За схожесть с драгоценным металлом перит часто называют золотом дураков. Выглядит привлекательно, однако перит мало полезен. Раньше его использовали для добычи серной кислоты и серы, сейчас их можно получить гораздо дешевле. Поэтому, когда перит находят при разработке месторождения, просто выбрасывают. Иногда в нем можно найти вкрапления золота, их извлекают и после этого перит выбрасывают. Древние индейцы очень ценили этот кристалл и делали из него украшения. Старинные башни Китая, о которых ничего не известно 1000 лет. Они тут стоят много столетий, однако никто не знает, кто и когда их построил. За звание самых древних небоскребов с ними вполне могут посоперничать башни в провинции Сычуань. Они тоже очень древние, а их высота порядка 60 метров. Впервые о них заговорили только в 1998 году. Тогда французская исследовательница Фредерик Даррагон отправилась в китайские горы изучать снежных барсов, однако ее внимание привлекли десятки каменных башен в местных селах.
Конечно, прежде всего ее впечатлило то, что никто не знал, для чего эти сооружения были построены. Фредерик 5 лет изучала эти уникальные строения. Она нанесла их на карту, посчитала, проанализировала строительный материал и даже поднялась на те, которые не представляли особой опасности. Она пыталась отыскать информацию о гималайских небоскребах, но местные жители ничего о них не знали. По их словам, они тут были всегда. Маленькие совята, пока не набрали достаточно сил и не развили свои мышцы, спят лежа на животе, поскольку их голова слишком тяжелая для того, чтобы сидеть или держаться на лапках, как взрослые совы. Это довольно милое и необычное поведение, которое особенно впечатляет тех, кто впервые видит спящих совят. В Японии ее называют деревом рикудзен-таката, одинокой сосной, которая выстояла, когда в марте 2011 года чудовищное землетрясение и цунами унесли почти 19 тысяч жизней и смели с лица земли около 70 тысяч деревьев вдоль побережья. Чтобы сохранить это живое чудо, японские специалисты провели уникальную операцию. Они бережно заменили разрушенные корни и ствол синтетическими материалами, словно подарив дереву новое сердце. Это была настоящая ботаническая трансплантация, объединившая науку и желание сохранить надежду. Сегодня эта сосна возвышается над побережьем не просто как дерево, а как символ несгибаемости и возрождения. Она напоминает, даже когда все разрушено до основания, жизнь и надежда способны снова пустить корни и вырасти, тянувшись к небу. Союзные технические подразделения, такие как Ми-9 и Управление стратегических служб, разработали специальную обувь для побега. Ее подошва была сконструирована особым образом. Пятка касалась земли первой, создавая отпечаток, будто человек шел в обратном направлении. Такие модифицированные подошвы встраивали в обычные на вид гражданские ботинки. Это позволяло агентам не выделяться из толпы, но при этом сбивать с толку патрули. Когда они проходили по грязи, снегу или рыхлой почве, следы вели в ложную сторону. Эту обувь выдавали вместе с другими скрытыми инструментами, шелковыми картами, компасами, встроенными в пуговицы, и небольшими лезвиями, спрятанными в одежде. Опытные следопыты в конечном итоге могли заметить необычный рисунок шагов, однако главная задача обуви заключалась в том, чтобы запутать охранников в первые мгновения погони. Этого часто хватало, чтобы бежавший агент получил необходимое время для отрыва от преследователей. Когда Венеция осталась без воды? Уникальная операция 1956 года. В 1956 году произошло событие, которое сегодня звучит почти невероятно. Венеция осушила свои легендарные каналы впервые за несколько столетий. Масштабная инициатива под названием «Свольта ди Пополационе. Народная революция» стала одним из самых впечатляющих городских проектов XX века. Город оказался перед угрозой. За века на дне каналов накопились ил, мусор, отходы, которые ставили под удар не только навигацию, но и хрупкое архитектурное наследие. Для спасения Венеции объединились инженеры, рабочие и сотни добровольцев. Когда воду откачали, открылось почти фантастическое зрелище. Мутное дно, не видевшее света столетиями, затонувшие лодки, утерянные артефакты, старинные конструкции, скрытые под толщей воды. Бригады удалили тонны отложений, провели масштабные дноуглубительные работы и вернули каналам их прежнюю глубину и чистоту. Итог впечатлил даже искушенных жителей. Венеция буквально вздохнула, став чище, безопаснее и красивее. Для города это стало символом гражданской силы, единства и стремления сохранить свое культурное наследие. Осушение каналов 1956 года – редчайший эпизод, который навсегда вошел в историю как момент,
когда Венеция показала, что способна защитить свою красоту даже от собственных глубин. Это не картина. Природа веками лепила этого великана по одной ветке, по одному кольцу, по одному сезону. Глядя вверх с основания, это массивное дерево становится живым собором. Его навес образует идеальный зеленый купол на фоне неба. Каждый поворот коры и ветвящаяся конечность рассказывает историю пережитых штормов, лето тянулись к солнцу, а десятилетия превратились в тихую силу. Напоминание о том, что на создание некоторых величайших работ Земли требуются сотни лет. Кокс – это ресторан, который был удостоен 2 звезд Мишлен и расположен на Фарерских островах в самом сердце скалистого архипелага в Северной Атлантике. Кухня ресторана известна своей приверженностью к использованию местных продуктов, включая рыбу, мясо и травы, которые собираются непосредственно на островах. Вдохновленный традициями Фарерских островов, ресторан предлагает уникальные блюда, которые часто акцентируют внимание на экстравагантных вкусах и представлении локальных продуктов. Также ресторан славится необычным, но элегантным подходом к оформлению блюд и глубоким уважением к природным богатствам региона. Раковина наутилуса. Наутилусы – род головоногих моллюсков, из которых самым популярным видом является наутилус помпилиус. Диаметр их раковины достигает 25 сантиметров. Наутилусы имеют интересное строение раковины. Она закручена в одной плоскости и поделена на камеры. Все камеры соединены между собой специальными клапанами. В самой большой камере находится моллюск. Остальные камеры выполняют роль балласта. Животное способно наполнять камеры воздухом или водой, тем самым меняет свою плавучесть. Если камеры заполнены водой, наутилус погружается, а если воздухом – всплывает. Так называемая башня Рапунцель в Англии – это башня короля Альфреда, впечатляющий монумент, возвышающийся на 49 метров в небо. Башня строилась в течение 17 лет, с 1762 по 1779 год, архитектором Генри Флиткрофтом. На ее возведение было потрачено более 1 миллиона красных кирпичей, и она является яркой особенностью окружающей местности. Благодаря уникальному дизайну и возвышающемуся над землей облику башни, она является безошибочным ориентиром, вызывающим восхищение как своими масштабами, так и мастерством исполнения. Башня короля Альфреда имеет важное историческое значение. Считается, что именно здесь, в 878 году нашей эры, король Альфред Великий собрал свои войска, чтобы разгромить вторгшихся викингов в битве при Эдингтоне. Эта победа стала поворотным пунктом в истории Англии, поскольку лидерство Альфреда сыграло решающую роль в защите его королевства и формировании будущего нации. Таким образом, башня служит вечной данью уважения к этому поворотному моменту и неприходящему наследию Альфреда. Сегодня башня продолжает привлекать посетителей не только своим историческим значением, но и архитектурной элегантностью. Она является символом английского наследия, сочетая в себе легенду, историю и мастерство, и привлекает тех, кто очарован как историей, так и мастерством, которые позволили этому замечательному сооружению сохраниться на протяжении веков. Серро де ла Эстрелья возвышается над восточной окраиной Мехико. Вулканический холм, возникший почти 100 тысяч лет назад из-за древних извержений, сегодня выглядит как каменная чаша, вырезанная в сердце современного мегаполиса. На его террасах, созданных природой и человеком, когда-то проходили ацтекские церемонии зажжения нового огня. Ритуал проводился каждые 52 года для обновления Вселенной и возвращения Солнца. Слои базальта, пепла и почвы образуют естественные амфитеатры, а археологические находки на склонах рассказывают истории паломников и священников. Стоя на краю, чувствуешь эхо пламени,
которая когда-то обещала миру новый рассвет. Герой без громких заголовков, но с великим делом. Том Брейн – инженер на пенсии, посвятивший четверть века своей жизни спасению редких сортов яблонь. Благодаря его труду около 1200 исчезающих сортов получили второй шанс на жизнь. Он собирал черенки по заброшенным садам, искал забытые деревья по старым картам и восстанавливал утраченное многообразие вкусов. Том не просто сохраняет яблоки, он сохраняет память и культуру садоводов прошлого. Пальцы мертвеца. Эти пальцы – плодовые тела гриба Ксилярия полиморфа. Они могут достигать 10 сантиметров в высоту. Произрастает ксилярия многообразная в Северной Америке и Европе на гниющих лиственных пнях и бревнах, как правило, у основания дерева или очень близко, но иногда может расти как будто из земли, там, где есть погребенные остатки древесины. Гриб несъедобен из-за деревянистой жесткости. Доктор физики в 15 лет. Лоран Симмонс, 15-летний вундеркинд из бельгийского города Остенде, получил степень PhD, аналог нашей кандидатской, в области квантовой физики. Школу он окончил в 8 лет, в 9 уже поступил в университет в Эйндховене на факультет электротехники, однако университет не дал ему защитить степень бакалавра до 10 лет, решив, что родители оказывают на мальчика давление, поэтому семья решила перевести его в университет в Антверпене. Рекорд не удался, и Лоран получил степень бакалавра в 11 лет. Занимался микросхемами, моделирующими работу мозга. Магистром мальчик стал в 12. Его диссертация была посвящена корреляции между бозонными состояниями и черными дырами, а также изучению конденсата в бозе Эйнштейна при экстремально низких температурах. В будущем он планирует разрабатывать искусственные человеческие органы и работать в области достижения бессмертия и создания сверхлюдей, объединить физику и медицину. Сразу после защиты этой диссертации он решил поступить на вторую докторскую программу по медицине, специализируясь на искусственном интеллекте. Pepper X – самый острый перец в мире. Официально признан рекордсменом книги Гиннесса в 2023 году. Его острота – 2,69 миллиона по шкале Сковилла. Это более чем в 500 раз жгучее, чем халапеньо. Создатель Эд Карри, тот же, кто вывел каролинский жнец. Pepper X настолько мощный, что его не едят просто так, только в микродозах и чаще в составе экстремальных соусов. Воробьи – не перелетные птицы. Они вроде бы совсем крошечки, а не боятся холодов. В самый сильный мороз воробьишки сидят на заснеженных деревьях, как шарики на новогодней елке. Своих малышей родители-воробьи кормят только насекомыми и сами не отказываются от них. Именно весной польза от воробьев наиболее заметна. Пара птиц за месяц съедает до 3 килограммов вредителей садов. Наверное, каждый видел, как прыткие воробушки барахтаются в прогретой солнышком луже. Это не только забавные игры, но и предвещание погоды. Если воробушки купаются в лужах, то будет солнышко. Чувствуя засуху, птичка купается в воде, а вот предчувствуя затяжные дождливые дни, она купается в песке и пыли. В Китае в середине 20 века случилось непоправимое. Воробьиное поголовье в свете борьбы за урожай было уничтожено под корень. И в стране наступил голод. Великий китайский голод. Гусеницы и жуки уничтожили все зерновые, ведь врагов их, воробьев, больше не было. Голодной смертью в 1959-1961 годах умерло от 16 до 45 миллионов человек. Это был самый массовый голодомор в истории человеческой цивилизации. Пришлось китайцам закупать воробья у соседей и разводить заново. С тех пор в Китае очень бережно относятся к воробьям.
Доспехи короля Генриха VIII – яркий пример ремесленного мастерства эпохи Ренессанса. Но больше всего они известны одной бросающейся в глаза деталью – преувеличенным гульфиком. Это было не просто функциональное дополнение, а смелое заявление о мужественности, силе и плодовитости. В эпоху, когда внешний образ значил все, гульфик служил символом мощи короля и его династических амбиций. Созданный из стали и зачастую богато украшенный, он отражал как моду своего времени, так и стремление Генриха производить внушительное впечатление. Эти легендарные доспехи остаются увлекательным артефактом, позволяющим понять переплетение политики, моды и пропаганды в тюдоровской Англии. В конечном итоге они служат мощным напоминанием о том, что даже одежду правители использовали для формирования своего наследия. Статуя изображает женщину, сидящую в кресле, причем сбоку от фигуры имеется свободное пространство, где, как считают специалисты, располагался кремированный прах. Статуя выполнена из известняка. На штукатуренной поверхности фигуры видны следы краски, розовый румянец на щеках и красные полосы по краям накидки женщины. Скульптура найдена в Иберийском некрополе вблизи современного испанского города Баса. Создана в IV веке до нашей эры. Самая необычная профессия в мире – переворачиватель пингвинов. Ею владеют всего 2 человека на планете, и они работают на полярных станциях в Антарктиде. После взлета или посадки самолета они обходят аэродром и ставят на ноги пингвинов, которых звуковая волна переворачивает на спину. Проблема в том, что из такого положения птица сама выбраться не может, и в природе не бывает ситуаций, когда это происходит. Такая неприятность случается только из-за вмешательства человека, который и исправляет последствия. В настоящее время очень востребованы редкие профессии. Нужны специалисты, о которых большинство даже не подозревает. Известный итальянский дайвер Энцо Майорка нырял рядом с Сиракузами вместе со своей дочерью Россаной, которая оставалась на лодке. Во время погружения он почувствовал легкий удар по спине. Обернувшись, он увидел дельфина. Затем понял, что дельфин не хочет играть, а пытается что-то передать. Животное нырнуло вниз, и Энцо последовал за ним. На глубине примерно 12 футов они обнаружили другого дельфина, запутавшегося в заброшенной рыбацкой сети. Майорка быстро попросил дочь передать ему нож для дайвинга и помочь. За несколько минут им удалось освободить дельфина, который из последних сил издал почти человеческий крик, как отметил сам Энцо. Дело в том, что дельфин может задерживать дыхание до 15 минут, после чего без воздуха начинает тонуть. Ослабленному освободившемуся дельфину Энцо, Россана и другой дельфин помогли подняться на поверхность. Оказалось, что это была дельфиниха, которая вскоре родила детеныша. Дельфин-отец, сделав круг, подплыл к Энцо, прикоснулся к его щеке, словно поцеловав, в знак благодарности, и уплыл. После случившегося Энцо сказал: «Пока человек не научится уважать природу и стараться понять животный мир, он никогда не узнает свое истинное место на Земле». Если вы нашли по всем признакам мертвого ежа в холодные месяцы, не хороните его, не выбрасывайте в мусорное ведро. Никто не хочет видеть у себя во дворе или на дороге мертвое животное, но это может быть еж, впадающий в спячку с ноября по март. Они обычно роют ямы, чтобы оставаться в безопасности, но у нас все меньше и меньше зеленых насаждений, кустов или лесов, и им становится все труднее и труднее найти безопасное место, чтобы переночевать зимой. Некоторые могут прийти в ваш двор в поисках безопасности и тепла, чтобы впасть в спячку. Некоторые настолько утомлены поисками, что в конечном итоге спят в разных странных местах, например, на обочинах дорог или тротуарах. Во время спячки их сердечный ритм и общая работа организма немного замедляются в целях сохранения энергии, что может сбить человека с толку, что ежик мертв.
В любом случае, если вы увидите неподвижного ежа, убедитесь, что он находится в безопасном и теплом месте и может пролежать 5 месяцев. Если вы нашли ежа у себя во дворе или где-то на улице, сделайте нору в картонной коробке и в сухом, безопасном и тихом месте, чтобы он мог провести там холодные месяцы. Ежики – вымирающий вид, совершенно безвредный и очень важный в нашей экосистеме. Они поедают жуков, улиток, лягушек, ящериц, змей, в том числе ядовитых. Они также уничтожают мышиные гнезда. Они не боятся ни пчел, ни ос. Еж может легко разрушить осиное гнездо и съесть его обитателей, не обращая внимания на их укусы. Ученые давно заметили иммунитет ежей к сильным ядам. Этот феномен противоядия до сих пор неизвестен ученым. Будьте осторожны, увидев ежа в холодные месяцы. Вам ничего не стоит помочь такому хрупкому животному. Слои прошлого тихо выстраиваются здесь в единую вертикальную летопись Фатиха. На первый взгляд обычное здание, но сегодня оно стало маленькой легендой среди стамбульских улочек, потому что хранит в себе память города, сложенную из камня, глины и кирпича. Внизу древняя римская цистерна, веками скрытая под землей и пережившая землетрясение. Над ней византийские арки, все еще звучащие отголосками старинного рынка. Еще выше – османские следы и ранние республиканские перестройки, каждая из которых открывает новую страницу городской биографии. Перед нами оживший полимпсест, архитектура, которую создавали, переделывали и никогда полностью не стирали. Стамбул не просто хранит историю, он наслаивает ее, вплетает в повседневность и позволяет каждой эпохе разговаривать со следующей. В 1880-х годах бабуин Чакма по имени Джек вошел в историю не за озорство, а за то, что работал железнодорожным сигнальщиком в Южной Африке. И да, ему платили деньгами и пенным. Джек принадлежал Джеймсу Джамперу Вайду, железнодорожному сигнальщику, который потерял обе ноги в результате несчастного случая на железной дороге. Чтобы помочь ему передвигаться и выполнять свою работу, Джеймс в 1881 году приютил Джека и обучил его толкать свою инвалидную коляску. Но Джек быстро доказал, что может гораздо больше. Вскоре Джек открывал ворота, приносил ключи, помогал в садоводстве и, что самое удивительное, управлял железнодорожными сигналами. Джеймс научил Джека распознавать, какой рычаг управляет той или иной колеей. Поначалу Джек следовал сигналам Джеймса, чтобы потянуть за нужный рычаг. Но вскоре ему уже не нужны были никакие подсказки. Он научился делать это самостоятельно. За все годы работы на станции Уитенхаге Джек не совершил ни одной ошибки. Он преданно работал под руководством Джеймса и стал местной легендой. То, что начиналось как практическое решение, превратилось в один из самых трогательных примеров командной работы человека и животного в истории. Корона из капли молока. В улье тревожное затишье. Матка исчезла, единственная, кто держал колонию в гармонии. Без нее жизнь угасает, но паники нет. Ни одна пчела не мечется, не зовет на помощь. Улей просто начинает действовать. Рабочие выбирают несколько самых обычных личинок, тех, что вчера предназначались быть безымянными труженицами. Теперь их кормят особым веществом, маточным молочком, густой белой субстанцией, полной белков, гормонов и витаминов. Через несколько дней их тела меняются, из бесплодных существ рождаются будущие королевы. Вместо недель жизни – годы, вместо службы – власть. И все же в них нет ни капли королевской крови. Их гены такие же, как у других. Королеву не выбирают, ее создают. Судьбу определяют не случай и не наследственность, а питание, уход и коллективное решение улья. Иногда старая матка пытается уничтожить соперниц еще в ячейках, но рабочие прячут одну, на всякий случай. Даже среди пчел предусмотрительность решает, кто выживет.
Уникальный случай произошел в Копенгагене в 1936 году. Затоварившийся мужскими демисезонными и зимними пальто продавец одежды придумал рекламный трюк. Он окружил свой универмаг строительными лесами и обвесил его с крыши до тротуара более чем 1000 пальто. Задумка удалась. Потенциальные покупатели набежали такими толпами, что для соблюдения порядка в очереди пришлось вызвать полицию. Полиция велела снять одежду. Но все пальто были сняты не по просьбе полиции, а из-за того, что были распроданы. Шрек существовал в реальности. Его звали Морис Тийе. Задолго до выхода мультфильма в 1903 году во Франции появился на свет человек с необычной внешностью. В зрелом возрасте у Тийе развилась акромегалия, редкое заболевание, из-за которого кости черепа, кистей и стоп продолжали расти. К 30 годам его лицо приобрело почти чудовищные черты. Но вместо того, чтобы скрыться от людей, Морис выбрал арену. Под именем «Французский ангел» он стал профессиональным рестлером и завоевал признание в США. Спустя десятилетия студия DreamWorks создала образ Шрека, и оказалось, что внешний персонаж был вдохновлен именно Тийе. Массивная челюсть, характерные черты лица, грубоватый, но в то же время добрый характер. Диагноз был страшным. У Патрика Суэйзи обнаружили рак поджелудочной железы 4-й стадии. Врачи сказали, что жить осталось совсем немного. Он выслушал их слова, кивнул и тихо ответил: «Тогда мне лучше приступить к работе». Суэйзи не хотел сидеть дома и ждать конца. Он хотел чувствовать себя живым. Патрик продолжал сниматься в сериале «Чудовище». Проект был тяжелым. На площадке он проводил долгие часы. Трюки были сложными, съемки проходили быстро и напряженно. Но он приходил каждый день, стоял перед камерой так, будто никакой болезни не существовало. Иногда Суэйзи прислонялся к стене в перерывах между дублями, прятал под курткой трубки от капельницы. Люди видели боль в его глазах, но он не говорил об этом, не хотел жалости, не просил поблажек. Он просто хотел работать. Когда его спрашивали, как он справляется, Патрик улыбался. Он говорил, что не считает себя особенным, говорил, что хочет жить, пока может. Он понимал, что болезнь тяжелая, лечение приносило мучения, боль не уходила. Но Патрик привык смотреть в лицо трудностям и делал так всегда. Когда-то Суэйзи получил травму и лишился спортивной мечты. Он пережил этот удар, нашел себя в танцах и кино. Он шагнул дальше. Патрик часто говорил, что боль не останавливает человека. Она может стать учителем. На съемках он шутил, приносил еду для всей команды, старался поддержать других. Суэйзи выполнял трюки сам, хотя силы таяли с каждым днем. Он не хотел, чтобы страх заходил в комнату вместе с ним. Даже когда стал совсем худым, он держался прямо. Его воля оставалась твердой. Патрик говорил жене, что будет заниматься любимым делом до тех пор, пока сможет подняться утром. Он не хотел сдаваться, не хотел проживать свои последние дни в тишине и страхе. В одном из интервью Суэйзи сказал: «Ты не можешь победить смерть, но ты можешь заслужить ее». Он говорил это спокойно, с достоинством. Он не боялся. Суэйзи держал слово. Когда его жизнь подошла к концу в 2009 году, рядом была его Лиза. Он хотел доказать ей, что любовь сильнее смерти, и сделал это. Патрик остался рядом с ней своим светом, своим трудом, своим характером. Суэйзи ушел, но оставил за собой путь. Этот путь говорит каждому из нас одно простое и очень важное напоминание. Не позволяй страху управлять твоей жизнью. Позволь любви делать это. Дерево генерала Шермана возвышается в спокойном величии национального парка Секвойя в Калифорнии. Это крупнейшее известное живое дерево с одним стволом на всей планете. Его высота превышает 275 футов, а диаметр у основания более 36 футов. Оно не самое высокое и не самое широкое среди гигантских секвой, но по объему не знает себе равных.
По оценкам, этому исполину более 2200 лет. Он пережил империи и эпохи, оставаясь немым стражем гор Сьерра-Невада. Толстая красно-коричневая кора, испещренная глубокими бороздами, защищает его от огня и вредителей. Живая летопись выживания. Люди подходят к нему почти благоговейно, тихо, будто боясь нарушить покой его раскидистых ветвей, тянущихся ввысь, словно древние колонны. Воздух вокруг кажется особенным, плотным от тишины, истории и изумления. У подножия Шермана остро ощущаешь свое место в мире. Насколько мы малы и насколько вечно может быть природа. Это не просто дерево, это живой монумент, укорененный в самом ходе времени. Трилобиты в Санкт-Петербурге. Трилобиты – это небольшие морские существа, которые жили задолго до динозавров. Через Ленинградскую область проходит Балтийско-Ладожский глинт – природный уступ, который состоит из очень древних пород, возрастом до 450 миллионов лет. Из этих пород в Санкт-Петербурге и Ленинградской области всегда любили что-нибудь построить, поэтому весь город в древних ископаемых. Какая река считается самой узкой в мире? С самой широкой рекой все понятно. Это Амазонка, которая в сухой период достигает ширины 9 километров, а в сезон дождей – до 40 километров. Но в Китае есть река, через которую можно легко перепрыгнуть. В провинции Внутренняя Монголия протекает река Хуалай, средняя ширина которой составляет всего 15 сантиметров, а в самом узком месте лишь 4 сантиметра. При этом ее длина достигает 17 километров. Несмотря на такую узость, глубина реки достигает 50 сантиметров. Трудно поверить, что река Хуалай действительно существует, но, по мнению китайских специалистов, она течет уже минимум 10 тысяч лет. Исток реки находится в подземном источнике, а впадает она в озеро Далай-Нур, расположенное в заповеднике Хэсиктен. Хотя некоторые могут утверждать, что Хуалай слишком узкая, чтобы считаться рекой, на самом деле ширина не является основным критерием для различия рек и ручьев. Хуалай – это постоянный водоток, который течет круглый год, и в нем присутствуют все характерные признаки реки. В Китае эта река также известна как река Книжного моста, благодаря народной истории о мальчике, который, пытаясь перейти реку, споткнулся и уронил книгу на одно из узких мест Хуалая. Книга стала своеобразным мостиком для муравьев, которые пытались перебраться на другой берег, и с тех пор река получила такое название. Полагаю, что фотографии сделаны в период полноводья, а замеры ширины проводились в сухой сезон. Но в том, что Хуалай именно река, сомнений нет. Река – это постоянный природный водный поток с естественным течением воды от истока до устья, питающийся за счет поверхностного и подземного стока из своего бассейна. Русло – это наиболее пониженная часть долины, сформированная потоком воды, по которой перемещается основная часть донных наносов и сток воды в межень. В 1927 году профессор физики Университета Квинсленда Томас Парнелл решил продемонстрировать своим студентам удивительное свойство некоторых материалов, которые кажутся твердыми, но на самом деле являются чрезвычайно вязкими жидкостями. Для этого он начал эксперимент, который впоследствии стал известен как опыт с капающим пеком. Парнелл нагрел образец пека, битума, залил его в стеклянную воронку и оставил остывать в течение 3 лет. В 1930 году он удалил заглушку из нижней части воронки, позволив пеку медленно стекать под действием силы тяжести. Однако первая капля сформировалась и упала только в декабре 1938 года, спустя 8 лет после начала эксперимента. Интервалы между падениями последующих капель варьировались от 7 до 13 лет. Удивительно, но на протяжении десятилетий никому не удавалось непосредственно наблюдать момент падения капли.
Даже когда в 2000 году была установлена веб-камера для круглосуточного наблюдения, 8-я капля упала в период, когда оборудование временно вышло из строя. Лишь в 2014 году удалось зафиксировать, как 9-я капля коснулась предыдущей, хотя процесс отделения от воронки не был полностью заснят. По состоянию на февраль 2025 года в рамках эксперимента упало 9 капель. Учитывая предыдущие интервалы, ожидается, что 10-я капля упадет в 2027 или 2028 году. Эксперимент продолжается, демонстрируя, что ПЕК, кажущийся твердым, на самом деле является жидкостью с вязкостью примерно в 230 миллиардов раз превышающей вязкость воды. Этот уникальный эксперимент не только иллюстрирует удивительные свойства материалов, но и напоминает нам о важности терпения и долгосрочного наблюдения в науке. Для тех, кто хочет следить за развитием событий, Университет Квинсленда предоставляет возможность наблюдать за экспериментом в режиме реального времени через веб-камеру. Горные козлы не знают, что такое гравитация. Они настолько грамотно распределяют вес, что могут ходить даже по отвесным скалам. Трупная лилия перестала быть растением, но отрастила самый большой цветок. Рафлезии – довольно скромный род, к которому относится всего около 30 видов, и каждый вид обладает внушительными цветами. Среди них Рафлезия Арнольда – бесспорный лидер. Ее цветы превышают в диаметре метр, а масса одного цветка может достигать 10 килограммов. Цветок, пожалуй, можно было бы назвать красивым, если не задумываться, что именно Рафлезия пытается имитировать. Но запах разлагающейся плоти не оставляет никаких сомнений. Цветок прикидывается мясом. Олимп – гора, которая затмевает Эверест. На Марсе есть место, где земные вершины кажутся крошечными. Гора Олимп – это самый высокий вулкан в Солнечной системе. Ее высота около 22 километров, что в почти 3 раза выше Эвереста. Этот гигантский щитовой вулкан имеет диаметр около 600 километров. Из-за низкой гравитации на Марсе его склоны очень пологие, так что, поднимаясь на Олимп, вы даже не почувствовали бы, что карабкаетесь ввысь. Ученые считают, что Олимп был активен миллионы лет назад, а, возможно, и сейчас внутри него есть магма. А если бы человек стоял на его вершине, то из-за тонкой атмосферы он буквально возвышался бы над марсианскими облаками. А почему же у львов самцы живут гораздо меньше, чем самки? Жизнь льва – это череда максимально не самых славных событий с довольно грустным финалом. Типа рождение, изгнание из родного прайда, попытки захватить другой прайд, захват другого прайда в смертельной битве, охрана прайда, изгнание из захваченного прайда, смерть, иногда затяжная. Так что да, самцы львов хоть и рождаются королями, но если и правят, то короткий срок, и обречены с самого рождения. Почему гориллы имеют такую развитую мускулатуру, питаясь растениями? Несмотря на низкую энергетическую плотность растительности, объем съедаемого позволяет получать им достаточно калорий для поддержания большой массы. Для того у них имеется длинный кишечник с большим слипым отделом, в котором микробная ферментация разлагает целлюлозу и высвобождает жирные кислоты, которые служат значимым источником энергии. Плюс ко всему, гориллы экономно тратят энергию. У них низкая скорость метаболизма на массу тела по сравнению с мелкими приматами, что уменьшает потребность в частом пополнении энергии. Но даже при этом взрослой горилле в день требуется около 30 килограммов пищи. Граница в Беринговом проливе – это место, где Россия и США находятся на расстоянии всего 3,8 километров друг от друга, между островами Большой Диамет и Малый Диамет. Эта узкая полоса воды не только разделяет две страны, но и проходит по международной линии перемены дат, создавая поразительную разницу во времени в 21 час. Таким образом, огромный геополитический и временной разрыв можно охватить одним взглядом. Озеро Титикака.
Это то самое потрясающее озеро, которое находится прямо на границе между Перу и Боливией. Самое удивительное в нем то, что оно одно из самых высоких крупных озер в мире, расположенное примерно на высоте 3810 метров над уровнем моря. Оно еще и огромное, занимает площадь примерно 8300 квадратных километров, что просто поражает воображение. И еще интереснее, его глубина может достигать 281 метра, так что это не просто высокое озеро, но и весьма глубокое, с огромным объемом воды. В Токио есть удивительное место – ресторан ошибочных заказов. Здесь официанты могут перепутать твой суп с чужими роллами, забыть ложку или принести кофе вместо чая. Но никто не сердится, ведь все знают, эти официанты живут с деменцией. И вот что происходит дальше. Ты смотришь, как пожилая женщина с улыбкой приносит тебе не то блюдо, что ты заказал, и вдруг понимаешь, в этом и есть очарование момента. Мир не рухнул, жизнь не остановилась, просто кто-то сделал ошибку. И ты улыбаешься в ответ. Ресторан создавали не ради шоу. Его идея показать, что даже когда память подводит, человек остается человеком, способным приносить радость, тепло и улыбку другим. Гости приходят сюда не только поесть, они приходят почувствовать жизнь, как она есть, немного сбивчивую, непредсказуемую, но все равно прекрасную. Ведь иногда, чтобы вспомнить вкус счастья, нужно просто получить не свой заказ. Диорит – прочнейший минерал на Земле. Он не поддается ни щелочи, ни кислоте. Отлично выдерживает влияние внешней неблагоприятной среды и времени. Из-за долговечности диорит использовали, чтобы предметы из него дошли даже до нас спустя 3000–5000 лет. Ученые утверждают, что обработка диорита производилась с помощью камней, палок и медных трубок 3000 лет до нашей эры. Тогда не знали железа, и инструменты были примитивны. Может быть, современным строителям надо выдать палки и медь, чтобы строили нормально? А то какой-то регресс. Эпоха динозавров определяется периодом между 243 и 65 миллионами лет назад, и, по мнению палеонтологов и геологов, существование этих зверушек завершилось в результате глобальной катастрофы неопределенного характера. Однако накопились тысячи недавних свидетельств о встречах человека с якобы вымершими рептилиями. Почти 70% таких встреч произошли вблизи водоемов, а в одной из пещер Австралии была найдена настенная роспись с изображением охоты аборигенов на типичного плезиозавра. Сад Шазде, что переводится как «сад принца», представляет собой исторический персидский сад, расположенный в 6 километрах от города Махан в провинции Керман, Иран. Этот прямоугольный зеленый оазис, окруженный коричневой пустыней, был построен примерно в 1850 году для Мохаммада Хасан-хана Каджара Сардари Иравани, тюркская династия Каджаров, последняя тюркская династия, которая правила государством, называвшимся Иран, около 300 лет до 1925 года. Тюркские династии управляли этим государством почти 1000 лет. Пата Сека – раб, превращенный в машину по производству людей. В XIX веке в бразильском штате Сан-Паулу жил Роке Хосе Флоренсио, больше известный под прозвищем Пата Сека – «сухая лапа». Его рост был около 2 метров 18 сантиметров, и хозяева решили использовать его как, так сказать, племенного быка для рождения новых рабов. По легенде, от него появилось на свет от 200 до 300 детей. После отмены рабства он получил участок земли, женился и завел еще 9 детей. Говорят, он дожил до 130 лет, а на его похороны пришли 1000 человек. Местные уверяют, что до трети жителей их города – его потомки. Семья из Германии живет в одном месте уже 3000 лет. Ученые установили, что семья Манфреда
Хухтхаузена из деревушки Фёрсте, Нижняя Саксония, живет там непрерывно около 3000 лет. Об этом пишет Бильд. ДНК-анализ показал, что предки мужчины обитали всего в 2 километрах от его дома, в Лихтенштейнской пещере, где археологи нашли останки людей, захороненных около 1000 года до нашей эры. Тогда же там обнаружили бронзовые украшения, кости животных и следы погребальных костров. Исследователи считают, что эти древние жители Гарца торговали солью, белым золотом бронзового века. Директор местного музея отмечает, что по внешности они почти не отличались от современных потомков. «Я всегда думал, что наша семья тут давно, но чтобы 3000 лет», смеется Хухтхаузен. Уровень редкости запредельный. Иберийская рысь и так редкая, что практически сказочный персонаж. По оценке на 2005 год ее популяция составляла всего 100 особей. Максимально закрученные меры позволили поднять их численность до 2000 особей. Генетическое разнообразие у иберийской рыси ниже, чем у любых других известных представителей семейства кошачьих, включая гепардов, кратерных львов Нгоронгоро и евразийских рысей в Скандинавии. Во время пребывания в Париже в 1717 году Петр I должен был нанести визит 7-летнему французскому королю Людовику XV. Французы не хотели давать первого места русскому царю и для встречи малолетнего Людовика разместили так, чтобы как при встрече, так и во всех церемониях их король занимал первое место. Когда Петр прибыл в Королевский дворец, его встречали министры, маршалы и представители двора, а на крыльце стоял малолетний король. Посчитав невежливым идти впереди короля и одновременно не желая идти позади ребенка, к великой досаде всех придворных, Петр I взял маленького короля на руки и, троекратно расцеловав, вошел на лестницу вместе с ним, при этом сказал: «В моих руках вся Франция». Пещера Коскер – тайна, спрятанная под морем. Если вы думали, что самые крутые археологические находки – это Индиана Джонс, то держитесь, реальность гораздо эпичнее. Когда древние художники украшали стены, вход находился высоко над уровнем моря, но после последнего ледникового периода вода поднялась, и теперь путь к первобытному арт-музею лежит через подводный туннель. Это буквально единственная известная в мире украшенная пещера с подводным входом. Случайных туристов там точно нет, а вот первобытные картины пережили десятки тысяч лет. 23 августа 1968 года на митинге Международной молодежной партии было объявлено о выдвижении свиньи по кличке Пегасус на пост президента США. Чуть позже полиция задержала Пегасуса и его сторонников за нарушение общественного порядка. Библиотека Жуанина в Португалии – одна из 2 в мире библиотек, где колонии летучих мышей защищают книги от насекомых. Мыши охотятся ночью, и каждый вечер работники библиотеки накрывают книги кожаными листами, а утром очищают помещение от помета летучих мышей. Древнегреческий философ Анаксагор был арестован, сослан и чуть не казнен за то, что называл Солнце не божественным Гелиусом, а раскаленным булыжником. Обновление программного обеспечения авиалайнеров Boeing 747 выполняется с помощью 3-дюймовых гибких дисков, известных также как обычная дискета. Лилии очень ядовиты для кошек. Все растения рода лилейные содержат химическое вещество, способное необратимо повредить кошачьи почки. При проглатывании кошкой даже крошечного кусочка этого растения следует немедленно обратиться к ветеринару. В Анкоридже, на Аляске, каждый год строят огромного снеговика, известного как Сноузилла. Старейший музыкальный инструмент в мире
Неандертальская флейта возрастом 60 тысяч лет сделана из левой бедренной кости молодого пещерного медведя. Сейчас вы видите сохранившийся хлеб из Помпей. Древние египтяне спали на подушках из дерева, камня или слоновой кости. Самое холодное место во Вселенной – туманность-бумеранг, облако пыли и газа, где температура составляет минус 272 градуса Цельсия, что всего на 1 градус выше абсолютного нуля, равного минус 273 градусам Цельсия. Вешенки – хищные грибы. Они способны растворять и переваривать нематод, круглых червей, добывая из них азот. Однажды Эйнштейн запатентовал дизайн новой, оригинальной и украшенной блузки. Непрозрачность воздуха, обусловленная скоплением в нем мельчайших частичек воды, это туман. Если же непрозрачность появляется из-за присутствия в воздухе частиц пыли или дыма, это мгла. Большинство древнеегипетских правителей страдали ожирением, а вовсе не были стройными и мускулистыми, как на фресках. Древние греки и римляне читали тексты вслух, бормоча их. Это было способом правильно понять написанное, поскольку внятной системы пунктуации не существовало. Между словами даже не было пробелов. На полуострове Юкатан есть традиция носить живого жука рода Зофирус с инкрустированными драгоценными камнями в качестве украшения. Оно называется «живая брошь» или «макеч». Выражение «вернуться в родные пенаты» происходит от названия древнеримских богов-хранителей домашнего очага – пенатов. Потребовалось всего 4 человека и 4 дня, чтобы создать типичный 2,5-тонный блок Великой пирамиды при помощи таких же инструментов, что использовались древними египтянами – медных долот, деревянных молотков и тому подобного. В начале 2014 года, во время покупки Leeds United Массимо Челлино, было объявлено об отставке главного тренера Брайана Макдермота, но через 3 дня он вернулся на пост. Позже Челлино объяснил это недоразумением. Он хотел заменить диван, couch, а не тренера, coach. В советском мультфильме «Винни-Пуха» озвучивал Евгений Леонов, но его речь была ускорена примерно на 30%. Слово «лазер» изначально аббревиатура, означающая усиление света посредством вынужденного излучения, английское Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation, лазер. Первая в мире оранжевая акула. У берегов Коста-Рики поймали акулу цвета апельсина с полностью белыми глазами. Биологи говорят, что это результат редчайшего сочетания ксантхизма, избытка желтого пигмента, и частичного альбинизма. Такую окраску у акул еще никогда не фиксировали. Ученые называют находку аномалией, открывающей новые вопросы о морской жизни. Уже сейчас каждый 200-й человек на Земле – мигрант. Более 300 миллионов живут за пределами стран, где родились. Это примерно 3,7% населения планеты. При нынешних уровнях рождаемости в Европе и Африке к концу века потомков мигрантов в Западной Европе станет больше, чем этнических европейцев. Границы между этими группами постепенно будут стираться. В дальнейшем коренные европейцы могут сократиться до минимума, по примеру коренных народов США, индейцев. В 1998 году автомобиль ВАЗ-2121 «Нива» совершил поистине выдающийся подвиг, который навсегда вошел в историю автопрома и экстремальных путешествий. Этот легендарный внедорожник своим ходом поднялся на Эверест до лагеря, расположенного на высоте 5200 метров над уровнем моря.
Эта экспедиция стала настоящим испытанием для Нивы и ее экипажа. В условиях разреженного воздуха, экстремальных температур и сложного рельефа автомобиль продемонстрировал свою невероятную выносливость и проходимость. ВАЗ-2121 «Нива» доказал, что способен преодолевать самые суровые природные препятствия, что делает его настоящей легендой среди внедорожников. Мост без единого гвоздя находится в Дагестане. Мосту уже более 200 лет, что для деревянной постройки внушительный срок. По мосту много лет ходят стада, и он спокойно выдерживает автомобиль. Высота моста 10 метров. Построили мост представители одного из коренных дагестанских народов – табасараны, которые проживают на юго-восточном склоне Большого Кавказского хребта. Это одна из самых лесных зон Кавказа, поэтому деревья – основной строительный материал здесь. Мост, как конструктор, сложен из хорошо подогнанных брусьев и бревен. Удивительно, что спустя столько лет он все еще выглядит почти как новый, и с древесиной ничего не произошло. Пенни-аукцион на заложенной ферме в Мичигане. На фото 1936 года запечатлен аукцион фермы стоимостью в 1 цент в Мичигане, один из самых изобретательных и смелых актов сопротивления, возникших во время Великой депрессии. Когда банки конфисковали фермы обедневших семей, что были больше не в состоянии выплачивать свои ипотечные кредиты, местные общины часто брали дело в свои руки. Фермеры собирались большими группами и заранее договаривались предлагать всего несколько центов за каждый товар, от крупного рогатого скота до земли, в результате чего аукционные цены упали почти до нуля. Последний покупатель, обычно доверенный сосед, затем возвращал имущество первоначальному владельцу, тем самым гарантируя семье возможность остаться на своей земле. Виселицы на заднем плане служили предупреждением всем незнакомцам, которые пытались повысить ставки. Мозг мужчин стареет быстрее женского, но есть способ это замедлить, доказали ученые. Норвежские исследователи выяснили, что объем мозга уменьшается с возрастом, причем у мужчин этот процесс идет в 2 раза быстрее. Однако есть способ замедлить старение мозга. Достаточно играть в видеоигры. Шутеры, стратегии и спортивные симуляторы тренируют мозг и могут замедлить старение на 10 лет. В Китае запустили инженерное чудо – плотину высотой с 60-этажный небоскреб. Новая гидроэлектростанция в Китае поражает масштабом и мощностью. Инженеры снова удивили мир. Вся семья родилась в один день. Пара из Огайо, Сиерра и Хосе, родились в один день. Спустя несколько лет они стали родителями близнецов, которые тоже появились на свет в тот же день. Теперь все 4 – мама, папа и 2 детей – празднуют день рождения 18 августа. Вероятность такого совпадения примерно 1 к 133 тысячам. Это не фейк и не работа нейросети. На Гавайях есть кратер, будто с другой планеты. С высоты он выглядит как гигантский круг, скрывающий целый мир внутри скалы. Фрагмент древнеримской дороги Виа Пастумия. Виа Пастумия – военная дорога, построенная в 148 году до нашей эры консулом Спуриен Пастумием Альбином, вела от Генуи в Аквилею. Дорога Виа Пастумия, синий цвет, часть дорожной сети Древнего Рима в северо-восточном направлении. Последовательность, начиная с Рима. Фламиниева дорога, синий цвет, за ней следует Эмилиева дорога, красный цвет, которая соединяется в Пьяченце с Виа Пастумия, заканчиваясь в Аквилее на востоке и в Генуи
Запад. Ученые выяснили, как именно ведут себя австралийские ехидны в жаркую погоду. Чтобы охладить свой нос, животные пускают пузыри из соплей, которые лопаются и смачивают мордочку. Чтобы охладить тело, ехидны ищут холодную поверхность и плюхаются на нее животом. Научные исследования, которые мы заслужили. Марго Хемингуэй «Красота и трагедия». Очаровательная Марго Хемингуэй, внучка великого писателя Эрнеста Хемингуэя, прожила жизнь полную блеска и признания. Она была успешной моделью, актрисой и иконой стиля своего времени. Но за ослепительной улыбкой скрывалась внутренняя боль, с которой Марго боролась долгие годы. К сожалению, эта борьба закончилась трагически. Она повторила судьбу своего знаменитого деда, совершив непоправимое. История Марго стала горьким напоминанием о том, что даже слава и красота не всегда способны победить личных демонов. Дистопия из бетона. Нигде упадок современности не выглядит так, как здесь. На этом крошечном острове у берегов Японии когда-то кипела жизнь. Более 5000 человек ютились в тесных бетонных коробках, работая в угольных шахтах под морским дном. На 16 акрах умещалось все – квартиры, школы, магазины и даже кинотеатр. Это было одно из самых густонаселенных мест на планете. Но в 1974 году шахта закрылась, и жизнь исчезла почти в одночасье. Остался лишь огромный бетонный призрак, стены, крошащиеся в океан, крыши, рушащиеся под натиском штормов, и растения, неспешно возвращающие себе власть над руинами. С высоты остров все еще напоминает силуэт военного корабля, отсюда его имя – остров-корабль, Хашима, Battleship-Island. Сегодня он входит в список объектов всемирного наследия ЮНЕСКО и остается одним из самых знаменитых заброшенных мест мира, реальным воплощением урбанистической дистопии. В горах пастухи иногда используют осликов-нянек, которые перевозят ягнят. До лугов с самой вкусной травой добраться сложно, они обычно высоко и далеко. Так что ягнята очень устают, поэтому часть пути преодолевают с такой вот нянькой. Говорят, некоторые ослы очень ответственно относятся к своей работе и продолжают следить за малышами уже наверху. Они защищают ягнят и не дают им разбежаться. Национальная федерация дикой природы рекомендует владельцам оставлять шерсть домашних животных в месте, доступном для птиц, чтобы те могли использовать ее в качестве материала для строительства гнезд. Как отмечает портал Mother Nature Network, это облегчит пернатым процесс поиска нужных материалов и позволит им утеплить и защитить жилище от влаги. Шерсть животных хорошо подходит для устройства гнезд, потому что она долговечна и не впитывает воду, говорят в Национальной федерации дикой природы. Спустя более чем 4 месяца и 26 тысяч километров в Китай вернулся первый грузовой поезд на самом длинном в мире железнодорожном маршруте. Начиная с Иву, он пересек Казахстан, Россию, Белоруссию, Польшу, Германию, Францию, а закончил Мадридом, вывозя китайские товары и возвращаясь с испанским вином, оливковым маслом. Этот маршрут назвали современным шелковым путем. Перед вами одно из величайших чудес природы – величественный баобаб, символ выносливости и самой жизни. Его огромный ствол, способный удерживать тысячи литров воды, и раскидистая крона, дающая тень и приют множеству существ, делают его настоящим сердцем экосистемы. Для жителей Африки баобаб не просто дерево. Его называют матерью леса. Он дает плоды, листья, кору и влагу, помогая выживать даже в самые засушливые сезоны. Баобаб живет до 3000 лет, храня в себе историю Земли и поколений, что приходили и уходили под его ветвями.
Он стоит как живой памятник вечности, напоминая, что жизнь всегда находит способ выстоять. На этом редком фото конца XIX века люди, позирующие у среза гигантской секвойи, возрастом около 1300 лет и высотой свыше 30 метров. Дерево называли Марк Твен, возможно, в честь писателя, олицетворявшего дух Америки той эпохи. Эта секвойя росла в Калифорнии, пока не была срублена в 1892 году. Ее ствол оказался настолько огромным, что части отправили в разные музеи США, чтобы показать европейцам и американцам величие калифорнийских лесов. Сегодня подобные деревья находятся под охраной, но старые фотографии вроде этой напоминают, какой ценой человек научился измерять свое величие в кольцах поверженных гигантов. На Аляске лесные лягушки замерзают на 7 месяцев в году, из которых в течение 3 месяцев температура тела не превышает минус 6 градусов Цельсия. Их сердца перестают биться, они не дышат, кровоток останавливается. 60% воды в организме лягушки превращается в лед. Оттаивают и начинают двигаться они только когда приходит тепло. Недавно ученые нашли ответ на загадку, как лягушкам вида Rana salvatica это удается. Оказалось, что печень у этих земноводных перед засыпанием увеличивается в 1,5 раза, а запасы гликогена, питательного вещества, которое накапливает печень, вырастают в 3 раза. Замерзает лягушка постепенно, и глюкоза помогает клеткам сохранить свою структуру. Ученые прозвали их «ходячая печень». Природные секреты, скрытые в этих земноводных, специалисты надеются использовать для заморозки органов и, возможно, в будущем человека. Ведь заморозить человека легко, а разморозить живым и здоровым наука пока не умеет. В Древней Греции не знали синего цвета. Не потому, что страдали странной формой дальтонизма, просто в языке такого цвета еще не изобрели. Почему синий цвет был слабо знаком древним людям и каким же греки видели небо? Прозрачным, винным, медным. В природе синего не так много, он энергетически емкий. Животным растениям, так сказать, невыгодно окрашивать себя в этот цвет. Поэтому греки пытались подобрать максимально близкий цвет, чтобы описать небо. Когда кажется, что вам не везет, вспомните историю Дугласа Моусона. Полярник Дуглас Моусон и 2 его коллег возвращались на базу в Антарктиде после длительного похода. 14 декабря 1912 года случилась трагедия. Один из коллег Моусона провалился в расщелину и погиб. Вместе с ним провалилась упряжка, на которой была большая часть провизии и палатка. До базы ученым оставалось пройти почти 500 километров. Ситуация осложнялась тем, что температура не поднималась выше минус 20 градусов Цельсия и не стихал сильный ветер. Из-за нехватки продовольствия Моусону и Мерцу пришлось есть мясо подручных животных, а сани тащить самостоятельно. Через 3 недели, 8 января 1913 года, Мерц скончался, и Моусон продолжил путь в одиночку. Ему пришлось избавиться почти от всех вещей, чтобы облегчить сани. За пару дней до окончания путешествия полярник провалился в трещину во льду, но смог выбраться. Когда Моусону удалось добраться до базы, оказалось, что корабль «Аврора», на котором он должен был отплыть домой, отчалил 5 часов назад. Его возвращение Моусону пришлось ждать еще 9 месяцев. У некоторых современных животных, амфибий, рептилий, рыб и миног с миксинами, есть так называемый 3-й или теменной глаз. В самом развитом виде у 3-го глаза есть сетчатка, нерв и аналог хрусталика, но нет радужки, век и глазодвигательных мышц. Видеть им нельзя, но зато он может чувствовать интенсивность освещения. Теменной глаз работает как эндокринная железа, помогая регулировать суточные и сезонные ритмы. Кроме того,
Он помогает ориентироваться в пространстве. Происходит он из двух разных мозговых выростов, либо из пениального органа или эпифиза шишковидного тела, либо парапениального органа, который вырастает рядом с первым. Масляный шарик Кришны – это гигантский гранитный валун весом 250 тонн и высотой 6 метров, который завис на склоне холма. Он не скатился вниз. Валун находится в этом положении более 2000 лет. Находится эта природная достопримечательность в курортном городе Махабалипурам в Индии. Люди впечатлялись идеальному балансу валуна, который действительно как шарик из масла, как будто прилип к земле. Но находились правители, которые пытались его столкнуть. Однако все их попытки оказались безуспешными. Камень упорно держится на холме. Невероятно! Эта фотография была сделана почти в 15 километрах над Ирландским морем в апреле 1985 года. Это сверхзвуковой коммерческий самолет «Конкорд», летящий со скоростью 2 маха, то есть в 2 раза больше скорости звука, или примерно 2172 км в час. Небольшой истребитель приблизился к нему в полете и сопровождал его в течение 4 минут на той же скорости, а затем пилот истребителя сделал фотографию, которая до сих пор является единственным изображением «Конкорда», летящего на такой скорости. На заднем плане светит солнце, а на этой высоте небо уже темнее даже в середине дня из-за снижения плотности воздуха. На этой высоте можно даже увидеть кривизну Земли. Старше Земли. В музее хранится материал, которому насчитывается 4,6 миллиарда лет. На фото Мурчисонский метеорит, который в 1969 году упал вблизи деревни Мурчисон в Австралии. Этот камушек весит чуть больше 100 килограммов, а его возраст специалисты оценивают в 4,6 миллиарда лет. Получается, что метеорит бороздил космические просторы еще до того, как сформировалась Земля. По официальным данным, возраст нашей планеты 4,54 миллиарда лет. В космическом теле содержится много органических соединений, аминокислот и моносахаридов. Эти находки могут быть одним из фактов, которые свидетельствуют в пользу гипотезы, что в происхождении жизни на Земле важную роль сыграли органические соединения, принесенные из космоса метеоритами. В 2020 году в метеорите были найдены так называемые межзвездные зерна возрастом 5-7 миллиардов лет, частицы минералов, которые конденсировались вокруг умирающих звезд. Размеры этих мелкодисперсных частиц могут составлять от нескольких нанометров до нескольких микрометров. Считается, что найденные в Мурчисонском метеорите межзвездные зерна – старейшие твердые вещества на Земле. Часть этого метеорита выставлена в Национальном музее естественной истории в Вашингтоне, США. Има Сумак, потомок Атауальпы, последнего императора инков, 1950 год. Имела уникальный голос в 5 октав. Вы помните арию «Плава лагуны» из «Пятого элемента», ту самую, необыкновенную, неподвластную человеческому голосу? Ее пела оперная певица Инва Мулла. Голос ей был обработан компьютером. А вот если бы эту арию исполняла Има Сумак, обработка бы не понадобилась, она действительно умела так петь вживую. Совершенно невозможно себе представить, чтобы голос человека, точнее женщины, мог подниматься с таких низин до таких высот, без фальцета, между прочим. Девичья фамилия ее матери была Атауальпа, и здесь уже без вариантов, именно так звали предводителя инков, казненного испанцами. Фотографу Рэйчел Мур удалось сделать уникальный кадр – глаз молодого горбатого кита, снятый крупным планом. Редкий момент, который раскрывает интеллект и поразительные голубые оттенки этих океанских гигантов.
Снимок сделан сбоку головы кита и подчеркивает не только ее широкий и любопытный взгляд, но и сложные складки и текстуры вокруг глаза. Под кожей скрывается толстый слой жира, природная изоляция, которая защищает глаз и помогает киту ориентироваться в холодных, глубоких водах океана. Мур с теплотой прозвала ее «Sweet Girl» – «милая девочка», и предполагает, что киту всего 3-4 года. Напоминание о том, насколько юная и удивительная жизнь продолжает существовать в дикой природе. В Баболовском парке Царского Села сохранился уникальный памятник имперского размаха 50-тонная гранитная ванна Александра I. Этот монолитный сосуд диаметром более 5 метров настолько велик, что для него пришлось возводить специальный павильон. Сегодня, несмотря на полуразрушенное состояние зала, исполинская чаша остается на своем месте как символ грандиозных амбиций прошлого. Наследник компании «Гермес», французский бизнесмен Николя Пуэш, планирует передать свое состояние стоимостью почти 11 миллиардов долларов не родственникам, а своему 51-летнему садовнику. Сейчас 82-летний, неженатый и бездетный, он собирается усыновить его законно, предоставив доступ к миллиардам акций, а также к 5,9 миллиона долларов собственности в Марракеше и Монтрё. Неожиданный поворот для династии моды. Познакомьтесь с Томбой, знаменитым котом-альпинистом, покорителем вершин и даже спасителем человеческих жизней. Его история началась в 1988 году в швейцарском высокогорном отеле, куда его мать, кошка по имени Томаса, забрела в поисках убежища от непогоды. Уже котенком Томба проявил необычайную тягу к горам. Он уходил все дальше от гостиницы, появляясь на перевалах и тропах. В 10-месячном возрасте он впервые взошел вместе с альпинистами на вершину Риндерхорн, 3453 метра, после чего стал постоянным спутником горных экспедиций. Томба с интересом встречал туристов, внимательно изучал их рюкзаки и нередко сопровождал группы в походах, возвращаясь лишь после окончания маршрута. Многие думали, что его влекли угощения, но в отеле он получал достаточно еды, просто кот был настоящим поклонником гор. Однажды во время прогулки с молодой парой он неожиданно свернул с тропы. Люди пошли за ним и тем самым избежали гибели. В том месте вскоре сошла лавина. Так кот спас им жизнь. Журналистка Хэдди Сиг, поднимавшаяся вместе с Томбой на Риндерхорн, вспоминала, что он уверенно двигался по льду, отказывался от помощи и предпочитал самостоятельно преодолевать трудные участки. История необычного кота была описана в книге Питера Столлера, владельца отеля, и разлетелась по всему миру. В 1993 году Томба скончался от иммунодефицита. Многие верили, что он был перевоплощением опытного горного проводника, который вернулся на Землю в кошачьем облике, чтобы вновь пройтись по любимым вершинам. В сентябре 2016 года 70-летний Лоуренс Джон Риппл ограбил Банк Труда в Канзас-Сити, штат Канзас. Вручив кассиру записку и получив наличные, он не сбежал. Вместо этого он сел в вестибюль банка и сказал охране вызвать полицию. По данным следствия, он поругался с женой и сказал, что скорее сядет, чем вернется домой. Он признал вину в ограблении Федерального банка в январе 2017 года. В июне 2017 года федеральный судья приговорил его к 6 месяцам домашнего заключения и общественных работ, а не к тюремному заключению. Девушка спрятала дырку в стене от арендодателя с помощью современного искусства. Она просто повесила рамку на вмятину и подписала «Хрупкая маскулинность». Арендодатель даже не обратил внимания.
а девушка смогла избежать штрафа за порчу имущества. Коротко о современном искусстве. Магия Сокотры не только в ее пейзажах. Остров Сокотра – одно из самых волшебных и нетронутых мест на Земле. Этот крошечный йеменский остров кажется принадлежащим другому миру с его сюрреалистическими пейзажами, уникальной дикой природой и теплой сокотрийской культурой. Будь то знаменитые драконовые кровавые деревья, нетронутые пляжи или скрытые лагуны, каждый уголок Сокотры предлагает что-то необыкновенное для открытия. Если вы мечтаете о приключении вдали от протаренных троп, этот остров предлагает все – неземную красоту, нетронутую природу и ощущение спокойствия, которого нет нигде больше. Когда-то такие представления устраивали детям, а сегодня это стало почти забытым искусством, но все еще невероятно теплым и уютным. Один фонарь, немного фантазии, и мир вокруг оживает на стене. Это гавиал, близкий родственник крокодила, живет в Индии и Непале. К сожалению, гавиалы на грани исчезновения, а тут еще и на фотографиях получаются совершенно невыразительно. Сплошное несчастье. Ну и если захотите пожаловаться на свой снимок в паспорте, вспомните, как гавиалы получаются, когда их фотографируют анфас. Желание сразу пройдет. Американский эндокринолог утверждает, что сон сжигает жир лучше диеты, и вот почему его не заменят ни спорт, ни питание. Ученые выяснили, что если спать 5 часов вместо 8, тело теряет не жир, а мышцы. Один эксперимент показал, у участников с коротким сном жир уходил на 55% медленнее, а мышцы исчезали на 60% быстрее. Это значит, что человек может есть идеально и все равно толстеть, потому что организм переключает питание на режим сохранения. Когда сна не хватает, мозг сбивается на уровень примитивного животного. Грелин и лептин сходят с ума. Грелин кричит «ешь», даже если ты сыт, а лептин не успевает подать сигнал «стоп». В итоге аппетит растет, и даже при одинаковой калорийности тело тянет еду в запасы, а не в энергию. Параллельно поднимается кортизол, тот самый гормон, который заставляет организм экономить все подряд. Он приказывает телу замораживать энергию, блокирует отклик на инсулин и буквально заставляет печень превращать углеводы в жир, даже если ты питаешься из книжки по здоровому образу жизни. Хронический недосып – это не просто усталость, это как жить в режиме постоянной тревоги. Тело решает, что наступил голодный год, и делает тебя мягким, чтобы выжить. Именно поэтому у тех, кто спит меньше 6 часов, метаболизм стареет быстрее на 7-10 лет, даже если им по паспорту 30. Самое абсурдное – ты можешь контролировать питание, тренировки, добавки, но пока не отладишь сон, тело будет саботировать все остальное. Оно не верит тебе, пока не увидит, что ночью безопасно, и только тогда включает режим сжигания, а не накопления. Ниагарский водопад, расположенный на реке Ниагара, которая отделяет штат Нью-Йорк, США, от канадской провинции Онтарио. Ниагарский водопад состоит из 3 отдельных водопадов – Подкова, Американский водопад и водопад Фата. Ниагарский водопад – самый мощный по объему воды, проходящий через него. Формирование Ниагарского водопада началось около 12 300 лет назад в период таяния льдов ледникового периода. Самый красивый мужчина племени Боди, по мнению женщин племени, Эфиопия, 2013 год. По мнению женщин племени Боди в Эфиопии, самым красивым мужчиной считается тот, у кого самый большой живот. Это связано с традициями и представлениями о красоте в данном племени. Жизнь племени Боди нельзя назвать сытой.
Но некоторые мужчины, видимо, благодаря генетике или особенностям питания, имеют более крупное телосложение с большим животом. Именно такие мужчины считаются наиболее привлекательными для женщин племени. Из мема в звезду спорта. Помните парня с тем самым скептическим взглядом из мема Pop Ice Kid? Его зовут Дюнерст Колин. Когда ему было 9, его сняли с чашкой лимонада в фастфуде, и интернет сделал остальное. Теперь ему 21. Он играет в американский футбол за колледж Lake Erie College и заключил рекламный контракт с Pop Ice, тем самым брендом, который сделал его знаменитым. Голуби – птицы с самыми плохими навыками строительства гнезд. Среди всех пернатых голуби – настоящие халтурщики. Пока другие виды тратят часы, переплетая мох и веточки в аккуратные гнезда, голубь просто бросает пару палок на кондиционер и считает, что все готово. И, как ни странно, этого хватает. Яйца остаются на месте, птенцы вылупляются, а сами голуби год за годом возвращаются к тому же строению, подкидывая пару новых веточек сверху. Ученые считают, что дело в их городской привычке и отсутствии хищников. В городе можно жить хоть на вывеске, хоть в каске и не париться о дизайне. Главное ведь не красота, а чтобы держалось. Потрясающий вид из окна домашнего офиса в центре Нью-Йорка, когда рабочее место вдохновляет само по себе. Здесь, за огромными окнами, шумит Манхэттен, а внутри — уют, растения и сосредоточенность. Снимок был сделан фотографом Анилом Прабхакаром в лесах Индонезии. На фотографии изображена обезьяна-орангутан, которая пытается помочь геологу, упавшему в грязевую лужу во время своих исследований. Когда фотограф сделал снимок, он подписал его. В то время, когда человечность умирает внутри человека, животные ведут нас к принципам человечности. То, что с первого взгляда кажется гладким и невесомым, на деле сложная мозаика из тысяч мельчайших чешуек, аккуратно уложенных слоями, словно черепица на крыше. Именно они создают тот самый волшебный блеск, узоры и оттенки, которые оживают при каждом касании света. Чешуйки состоят из хитина, того же вещества, что образуют панцири насекомых. Их микроструктура преломляет свет так, что крылья бабочек способны менять цвет в зависимости от угла взгляда, превращаясь в живую радугу. Фотограф Торбен Данке с помощью макросъемки показал этот тайный мир, где под объективом проступает тончайшая ткань природы, сотканная из света и совершенства. Так как Аль Капоне трудно было тратить полученные нечестным путем деньги под пристальным вниманием спецслужб, он создал огромную сеть прачечных с очень низкими ценами. Было трудно проследить действительное количество клиентов, поэтому доходы можно было писать практически любые. Отсюда пошло выражение «отмывать деньги». По этой же причине в США принято стирать белье не дома, а в прачечных, так как их количество осталось немалым, а цены невысокими. На Олимпиаде 1912 года, проходившей в Стокгольме, произошло ЧП. Пропал один из марафонцев. Пробежав около 30 километров, японский бегун Шицу Канагури почувствовал сильную жажду. Мужчина подбежал к одному из домов и попросил попить. Пожилой владелец дома предложил Шицу пройти в гостиную, а сам отправился на кухню. Когда он пришел в гостиную со стаканом сока, то обнаружил бегуна спящим на диване. Вежливый хозяин не стал будить гостя и бережно укрыл его одеялом. Так Шицу Канагури проспал более суток.
Спустя 50 лет 76-летний Шицо вернулся на то же самое место, где так внезапно прервался марафон, и нашел в себе силы пробежать оставшуюся часть дистанции. Представьте, как сотни пчел, взмахивая крыльями, находят дорогу домой, следуя едва уловимому аромату, который указывает путь к улью сквозь бескрайние цветочные поля. Этот невидимый сигнал исходит от особой пахучей железы, знаменитой железы Нассонова, открытой в 1882 году русским зоологом Николаем Нассоновым. Она расположена между 6-м и 7-м сегментами брюшка у рабочих медоносных пчел и начинает работать, когда пчела выпячивает и изгибает брюшко, открывая камеру, наполненную ароматным секретом. Пчелы размахивают крыльями, способствуя распространению запаха, чтобы их сородичи могли быстро сориентироваться и найти дорогу в улей, особенно во время роения, поиска пищи или возникновения тревоги. Основными компонентами секрета являются гераниол, нерол, их производные и фарназол. Именно этот сложный букет веществ служит универсальным маяком, собирая вместе целое сообщество насекомых около источника пищи или у входа в улей. Интересно, что железа Нассонова отсутствует у маток и трутней, и ее запах не уникален для конкретной семьи, благодаря чему на больших пастбищах многочисленные семьи не мешают друг другу, используя общий язык ароматов. Рельеф дна Северного Ледовитого океана. Площадь океана составляет 14,75 миллиона квадратных километров. Средняя глубина – 1225 метров, а наибольшая глубина – 5527 метров. Воды Северного Ледовитого океана омывают берега России, США, Канады, Исландии, Норвегии и Дании, которая владеет Гренландией. Как белые медведи заселили брошенную научную станцию. Когда полярники ушли, жилье зря не пропало. На острове Колючин под Чукоткой дома старой станции облюбовали белые медведи. Новые квартиранты довольны. Отопления нет, квартплаты тоже. Станция была закрыта в 1990-х, после распада СССР. Фотограф Вадим Махоров запечатлел сцены с дрона с борта судна «Профессор Хромов», находясь примерно в километре от животных. Он отметил: белые медведи любят занимать дома. Такое происходит не только на Колючине. Любая полярная база с открытыми дверьми рискует получить новых пушистых жителей. Сейчас база превратилась в настоящую медвежью коммуналку, на редкость уютную. Автор фото добавил: неподалеку от домиков находится лежбище моржей. Интересное соседство. Теплая ирония судьбы. Станция, построенная для изучения природы, теперь сама стала частью природы. Палец шимпанзе и палец человека. Есть, конечно, и еще миллион доказательств, просто кричащих о том, что мы не только произошли от обезьян, но и сейчас, с точки зрения биологии, очевидные представители большой семьи приматов. В наше время отрицать, что люди – ближайшие родственники шимпанзе, точно такое же постыдное невежество, как верить в плоскую землю, но намного более распространенное. Причина этого невежества не только малые познания, но прежде всего нежелание признать правду, поэтому тут никакие аргументы не помогут. Многих возмущает, что они имеют столь низкое происхождение. Напрасно. То, что нас создала эволюция тем же путем, что и всех других живых существ, вовсе не значит, что мы только животные. Наоборот, людей к животному началу не свести. Мы разумные существа, сформированные воспитанием, языком, обучением. Просто это уже про культуру, которая нас и отличает от животных, а не про биологию. На изображении эволюционный путь, который прошли наши предки за 4 миллиарда лет. В этом сериале 6 сезонов. В первом мы были одноклеточными микроорганизмами, во втором – червями, в третьем – рыбами, в четвертом – пресмыкающимися, точнее их четвероногими предками, в пятом – млекопитающими вроде землероек, в шестом – обезьянами.
Сейчас идет 7-й сезон этого всепланетного шоу. Но станет ли он финальным? Только слепой мог стать массажистом в Корее, когда тьма становится светом. Есть древняя традиция, родившаяся в Корее более века назад. Во времена японской оккупации в 1913 году был принят необычный закон. Право заниматься массажем предоставлялось только незрячим людям. Этот закон не был жестоким. Напротив, он был проявлением милосердия. Он давал возможность слепым людям жить достойно, трудиться, помогать другим, руками, чувствующими лучше, чем глаза. Пальцы таких мастеров словно видят душу тела, улавливая боль и усталость там, где зрячие проходят мимо. С тех пор минуло более 100 лет. Сегодня Корея – страна света, технологий и новых путей. Но древний закон, созданный ради сострадания, все еще хранится в памяти и даже частично действует. Лицензии на профессиональный массаж чаще всего выдают незрячим мастерам. И все же теперь рядом с ними трудятся и зрячие специалисты в спа, храмах тела и духа. Мир изменился, но уважение к слепым мастерам осталось как напоминание. Иногда настоящий свет живет в тех, кто не видит глазами, но видит сердцем. В Австралии, в городе Сидней, проживает семья, которая категорически отказывается продавать свой дом строительным компаниям, даже когда им предлагали до $50 миллионов. Соседи уважают эту семью и с удовольствием гуляют с детьми по их великолепному зеленому участку. Необыкновенные яблоки сорта «Белая роза», будто сотканные из света. Чем светлее их кожица, тем слаще вкус, словно солнце само наполняет их нектаром. Эти плоды не просто радуют глаз, они пахнут летом, теплом и чем-то почти волшебным. В 1999 году словацкая модель Адриана Склинарекова-Карамбе появилась на премии «Сезар» в платье от Мюглер. Она вручала награду вместе с французским актером Жамелем Дебузом. Если вы думаете, что последняя фотография фотошоп, то спешим разочаровать. Рост Адрианы 185 сантиметров, плюс каблуки, а рост Жамеля 165 сантиметров. Во время встречи с принцем Гарри актер Киллиан Мерфи демонстративно держал руки в карманах, проявляя таким образом неуважение. «Так ты британец?» – спрашивает Гарри. «Нет, я ирландец». Принц делает вид, что не замечает сказанного Мерфи. «Ах да, я знаю, вы британец». «Нет-нет, я ирландец». И это большая разница, с достоинством отвечает Мерфи, не вынимая рук из карманов. Этот жест имеет свою предысторию. В 1920 году, во время войны за независимость Ирландии, в городе Корк был издан приказ расстреливать всех мужчин, держащих руки в карманах. С тех пор многие ирландцы испытывают неприязнь к британской королевской семье. Желая выразить свое истинное отношение, ирландцы просто придерживаются этой традиции, держа руки в карманах при встрече с представителями королевской династии. Например, ирландский регбист Ронан О'Гара в присутствии королевы отказался вынуть руки из карманов. Таким образом, ирландцы нашли способ показать свой протест в общении с британскими монархами. Житель Новой Зеландии сменил имя на 2253 слова и потратил несколько лет, чтобы узаконить это решение. В 1990 году Лоуренс Воткинс добавил к своему имени более 2000 уникальных слов. Долгое время власти не принимали его заявления.
Причина самая простая. В паспорте не хватало места для такой длинной записи. Мужчина был настойчив и дошел до высокого суда Новой Зеландии. В конце концов, он добился победы. Стоит отметить, что Лоуренс, будучи сотрудником городской библиотеки, выбирал себе имена из различных книг. Водопад, где вода падает из ниоткуда. Загадка Анхеля. Самый высокий водопад на Земле, и до сих пор неизвестно, откуда берется столько воды. В середине 1950-х годов на одном из обедов, которые Черчилли устраивали в своем загородном доме в Чартвилле, гости и хозяева решили сыграть в одну игру. Кем бы вы хотели стать, если бы не стали тем, кто вы есть? Гости оживленно принялись фантазировать о своих мнимых профессиях и дарованиях. Наконец, очередь дошла до хозяина дома. «Если бы я не стал тем, кто я есть, я бы с удовольствием стал...» Здесь Уинстон выдержал актерскую паузу и, вынув сигару изо рта, медленно повернулся к Клементине. «Вторым мужем миссис Черчилль». В своей автобиографической книге Уинстон Черчилль написал: «Самым выдающимся достижением моей жизни было то, что я смог убедить мою будущую жену выйти за меня замуж». Пещера имени Веревкина самая глубокая в мире. Находится она в Абхазии, и ее глубина составляет 2212 метров. Когда ее исследовали, специалисты спускались на дно пещеры целую неделю. Чем не путешествие к центру Земли? И там, внизу, ученые нашли живые организмы, которые еще не были известны науке. Шахтные лошади никогда не знали, что такое дневной свет. Они не дышали свежим воздухом, не паслись на зеленых лугах. Эти лошади были изолированы от внешнего мира, были вынуждены жить во тьме, слепли. Они передвигались только с помощью обоняния и по командам возниц. Эти лошади рождались во тьме, работали и умирали там же. Их труд был очень тяжелым. Одна такая лошадь могла тащить до 8 самых тяжелых вагонеток с углем. Однако даже в таких условиях животные не теряли чувство собственного достоинства. Они, как и другие рабочие, знали свои права. Например, по звуку вагонеток лошади могли определить, сколько из них к ним прицепили. В таких случаях они отказывались тащить слишком тяжелый груз. Они также знали, когда заканчивается рабочий день. Если рабочие пытались заставить их работать сверхурочно, лошади убегали вдоль рельсов. Труд лошадей в шахтах продолжался до 1972 года, до тех пор, пока их не заменили машины. Последняя шахтная лошадь по имени Рубин была поднята на поверхность 3 декабря 1972 года. Ее встретили под звуки оркестра и с венком из цветов. Рубин считается самой счастливой из всех шахтных лошадей. А вы знали, что крошечная вертикальная канавка между носом собаки и верхней губой на самом деле имеет цель? Называется растительный паз, и он там не случайно. Каждый раз, когда собака лижет губы, в этой канаве собирается немного слюны. Через процесс, называемый капилляризацией, влага достигает носа, помогая сохранить сырость. И какое это имеет значение? Потому что влажный нос гораздо лучше улавливает и удерживает ароматы из воздуха. Это часть того, что делает обоняние собаки невероятно сильным. Дизайн природы всегда такой умный, не так ли? Эта сцена из «Интерстеллара», где герой Мэтью МакКонахи смотрит видео от своих детей и плачет, была снята с первого дубля и без репетиций. В недавнем интервью актер признался, что сознательно отказался от подготовки, чтобы реакция получилась максимально настоящей. Съемка проходила в понедельник утром, сразу после теплых выходных, проведенных с семьей. Когда камера включилась, МакКонахи внезапно охватил страх,
А что, если и ему придется упустить столь важные моменты в жизни своих детей? И именно эта эмоция помогла ему прочувствовать боль Купера так, как не смогла бы ни одна репетиция. Существо на фотографии – Эологиска гигантия, крупный вид морских щетинистых червей, полихет, обитающий в холодных водах Антарктического океана. Он может достигать 20 сантиметров в длину и известен своими яркими золотистыми щетинками, которые служат защитой от хищников. Эти щетинки могут отражать свет под водой, придавая червю почти металлический вид. Несмотря на свою устрашающую внешность, Эологиска гигантия не агрессивна по отношению к людям. Это глубоководный падальщик, питающийся в основном мелкими морскими организмами. Что делает этот вид таким захватывающим, так это его устрашающая челюсть, которая может выдвигаться наружу, чтобы схватить добычу, почти как в научно-фантастическом фильме. Эологиска гигантия выживают в самых суровых условиях на планете, где температура близка к нулю, а давление экстремальное. Эти черви могут показаться пугающими, но они играют важную экологическую роль в глубоководных пищевых сетях, помогая перерабатывать питательные вещества в экосистемах Антарктики. Причудливая красота и инопланетные черты делают их одними из самых замечательных примеров приспособляемости жизни в экстремальных условиях. Вершина мира. Вот как выглядит Земля с самой высокой точки. Эверест – 8848 метров над уровнем моря. Отсюда небо кажется темнее, кислорода едва хватает, а тишина почти абсолютная. Муж научил ее краситься, качать бедрами, читать классику и вести себя в обществе. Их любовь возмущала всю Италию, но они разрешили себе быть счастливыми. Понти сказал Софи, что она очень хороша и стала бы кинозвездой. Вот только похудеть, конечно, надо, особенно в бедрах, и нос укоротить. Софи было неприятно это слышать. Себе она нравилась, и этого было достаточно. Сказала, что нет, ничего в себе переделывать она не станет. После этих слов Понти бесконечно ее зауважал. Он привык, что девушки готовы на все, только бы стать знаменитыми. И отказаться от мысли сделать из Софи звезду уже не мог. Он чувствовал себя ювелиром, заполучившим редкий, но неограненный бриллиант. Понти возился с Софией месяцами, учил, как говорить без неаполитанского акцента, как краситься и причесываться, чтобы не быть похожей на смешную провинциалку, заставлял читать классическую литературу и слушать классическую музыку. Он даже научил ее красиво ходить, ставил в 2 ряда письменные столы с открытыми ящиками, а Софи должна была закрывать их, проходя мимо и качая бедрами. Псевдоним Софи Лорен придумал тоже он и заключил для нее выгодные контракты. Софи Лорен и Карло Понти прожили вместе полвека. Понти не дожил до золотой свадьбы всего несколько месяцев. Софи всегда говорила, что без мужа она никогда не стала бы той, кем стала, и что эту любовь ей подарил Бог. Гора Омура – это потухший вулкан на полуострове Идзу, Япония. Его идеальная коническая форма выглядит так, будто ее выточили вручную. За это гору часто называют «зеленым мороженым». Джон Форман превращает необработанные природные элементы, камни, ракушки и листья, в завораживающие узоры, которые кажутся одновременно вневременными и мимолетными. Каждая композиция разворачивается словно тихий диалог между художником и ландшафтом, где каждое расположение несет в себе замысел, а каждая деталь гармонично сочетается с окружающей средой. Когда Чарли Чаплин решил жениться на Уне, ему было 53, а ей 18. Великий артист сказал ей: «Выходи за меня замуж, чтобы я мог научить тебя, как жить, а ты научить меня, как умирать». Она сказала ему: «Нет, Чарли, я выйду за тебя замуж, чтобы ты научил меня расти,
и научить тебя, как оставаться молодым до конца. 34 года вместе и 8 детей. В центре Стокгольма стоит уникальное окно в прошлое – военный корабль 17 века «Васа». Его возвышающийся силуэт напоминает о людских амбициях, инженерном гении и роковой ошибке, что обрекла судно на долгие века забвения. Этот корабль был заказан королем Густавом II Адольфом в 1625 году. Швеция, стремившаяся утвердить свое господство на Балтике, нуждалась в величественном и непобедимом символе морской мощи. Так родился «Васа», настоящий шедевр кораблестроения с внушительным вооружением, богато украшенный скульптурами и резьбой. Более 700 деревянных фигур на корпусе и мачтах, покрытые яркими красками, должны были показать всему миру силу и величие шведской короны. 10 августа 1628 года тысячи людей собрались на набережной, чтобы увидеть отплытие этого морского гиганта. Мощные мачты гордо возвышались над водой, когда «Васа» впервые отошел от берега. Но всего через несколько минут ликующий крик толпы сменился ужасом. Внезапный порыв ветра заставил корабль накрениться, вода хлынула через открытые пушечные порты. «Васа» утонул на глазах у потрясенных зрителей, унеся с собой на дно более 30 человек. Проблема заключалась в нарушенном балансе. Корабль оказался слишком высоким и тяжелым, а его конструкция неустойчивой. Король настаивал на установке дополнительных пушек и высокой надстройки, игнорируя предупреждения инженеров. В результате первое плавание стало последним. Так корабль пролежал на дне Балтийского моря более 300 лет, пока в середине 20 века его не обнаружил шведский археолог-энтузиаст Андерс Франсен. Подъем судна в 1961 году стал одним из крупнейших достижений подводной археологии. Исследователям удалось сохранить почти 98% оригинального дерева благодаря уникальной среде Балтики – холодной, малосоленой воде, бедной кислородом, что помешало развитию корабельного червя. Сегодня «Васа» предстает перед посетителями музея в почти первозданном виде, как застыл во времени. Детали резьбы и конструкции поражают даже современных инженеров и историков. Среди множества скульптур на борту можно найти фигуры львов с человеческими лицами, символы власти и силы, воплощающие амбиции Густава Адольфа. Эти грозные львы смотрят в разные стороны, словно предупреждая, сила и высокомерие могут привести к гибели. «Васа» не просто корабль. Это символ человеческой страсти к величию и урок смирения. Он напоминает нам о том, что даже самые смелые проекты могут потерпеть крушение, если забыть о балансе между мечтой и реальностью. В конце 90-х годов позапрошлого века в электрической компании в Детройте работал молодой механик за $11 в неделю. Он трудился по 10 часов в день, а приходя домой, зачастую по полночи работал у себя в гараже, пытаясь изобрести новый тип двигателя. Его отец считал, что парень тратит время впустую, соседи называли его сумасшедшим, никто не верил, что из этих занятий выйдет что-либо путное. Никто, кроме его жены. Она помогала ему работать по ночам, по несколько часов держа над его головой керосиновую лампу. Синели руки, зубы стучали от холода, она то и дело простужалась. Но она так верила в мужа. Спустя годы из гаража раздался шум. Соседи увидели, как по дороге без лошади в одной телеге ехали сумасшедший и его жена. Чудака звали Генри Форд. Когда, беря интервью у Форда, некий журналист поинтересовался, кем бы Форд хотел быть в другой жизни, гений ответил просто: «Кем угодно, лишь бы рядом со мной была моя жена». А вы знали, что у Петербурга есть своя официальная цветовая палитра? В нее входят 40 оттенков от голубого и серо-зеленого до теплого бежевого. Эти цвета отражают атмосферу города, небо над Невой,
камень набережных, блеск куполов и мягкий свет белых ночей. Палитра была создана еще в 1966 году и до сих пор используется архитекторами и реставраторами. Названия оттенков на фото вымышленные, но номера соответствуют настоящим цветам из петербургской палитры. Вот что бывает, когда забота превращается в искусство ухода. Если вы когда-нибудь задумывались, как выглядит идеальная корова, вот ответ. После купания с шампунем и сушки феном буренка превращается в настоящее пушистое облако. Древнегреческого драматурга Эсхила убила черепаха. Эсхил при жизни был известен как человек, способный за себя постоять. В юные годы афинянин принял участие в основных сражениях последней войны с персами, включая битву при Саламине, в которой он показал себя отличным воином. Именно этот богатый опыт и позволил ему во всех пестрых подробностях написать трагедию «Персы», своего рода пьесу «Апофеоз» греко-персидских войн, для персов, потерпевших разгромное поражение при Саламине. Тем ироничнее выглядит его смерть. По легенде, пролетавший над ним орел принял блестящую лысину драматурга за камень, после чего сбросил на голову Эсхила с большой высоты пойманную черепаху, чтобы разбить той панцирь. Подлетел и разжал когти, в которых томилось несчастное животное. Только в итоге невнимательный орел убил не черепаху, а Эсхила. В самом сердце африканских саванн живет одно из самых редких чудес природы – черный сервал. Он родился с генетической особенностью, называемой меланизмом. В его шерсти больше пигмента, и она становится очень черной, словно бархат под луной. Обычно сервал золотистый, с темными пятнами, но этот словно тень, таинственный, редкий и почти неуловимый. Его длинные ноги, огромные уши и плавные движения остались прежними, изменилась лишь окраска, и именно это делает его одним из самых загадочных сокровищ Африки. В Гонконге питомцы могут получить собственное удостоверение личности, милую ID-карту с именем и фото. Эта инициатива помогает заботиться о животных, снижать случаи отказа от них и делает так, чтобы каждый хвостик оставался связан со своей семьей. Старую львицу звали Джози. На момент смерти ей было 17 лет. Преклонный возраст для львицы в дикой природе. Последние 5 лет жизни Джози была почти полностью слепа. А последний год она потеряла зрение совсем. Это известно из наблюдений местных рейнджеров и зоологов. Однако слепота не стала приговором. 2 дочери Джози заботились о ней, кормили, защищали, возвращались за старушкой, если Прайд менял место пребывания. Так что последние годы у Джози были спокойными. Место действия – национальный парк Аддо в Южной Африке. Мышь-полевка – один из самых милых вредителей. Бытует мнение, что они любят спать в цветах, но если опираться на факты, то это скорее случайность, чем закономерность. Они очень пугливы по натуре, и есть много хищников, которые могут ими полакомиться. Мышки скорее выберут укромную норку, чем бутон цветка. Хотя и фото очень милые, и нельзя исключать того, что совершенно случайно такие моменты могут происходить. Да и к тому же эти мышки очень маленькие и могут запросто поместиться в бутон цветка или проскочить по тонкому стеблю, не сломав его. В любом случае, на фото мышонок полевки. В силу малого размера и плохо развитых инстинктов он может преспокойно спать в бутоне и даже не подозревать об опасностях. Но, как ни крути, это очень милое зрелище. Скандинавы помешаны на природе. Шведы, норвежцы и датчане постоянно ходят в походы.
На улицах Осло вы встретите меньше людей, чем в лесу возле Осло. Если не поход, то лыжи. Если нет снега, то лыжи на колесиках. Если нет ровной дороги, то велосипед. Если не проехать, то на лодке по фьорду поплавать. А если не проплыть, то поход, конечно. Магазины с походным снаряжением у них на каждом шагу. Если на центральных улицах в других странах обычно будут Шанели и Луи Виттоны, то в скандинавских городах аутдор-магазины. У них даже есть походные лакшери-бренды с футболками за 15 тысяч и куртками за 80 тысяч рублей. И носят эту аутдор-одежду они даже в повседневной жизни. Идя по центру города, вы увидите кучу людей в походных штанах и куртках. Или даже если девушки в платьях и парни в костюмах, то обязательно в трекинговых ботинках. Нигде больше вы не встретите такой концентрации спортивных, стройных и подтянутых людей, как в скандинавских странах. Ну, если твое главное хобби шариться по лесам и горам, держать себя в форме гораздо проще. За пределами городов повсюду можно увидеть уютные деревянные домики, в которые работяги приезжают на выходные, чтобы отдохнуть от городской суеты. Идете по лесу, видите дом, которому даже дороги нет, а это чья-то дача. И выглядят они всегда очень атмосферно, сказочно, прекрасно вписываются в пейзаж. Мясной спам. Что было в консервах, которыми США снабжали СССР во Второй мировой? В 1937 году американская компания Hormel Foods начала выпускать специальные консервы. В основе был острый свиной фарш. Консервы назывались Spiced Ham, в переводе с английского «острая ветчина», сокращенно SPAM. Огромную популярность эти консервы получили во время Второй мировой. США начала поставлять союзникам эти консервы в массовом порядке. Консервы обычно ели с гречкой и другими кашами, да и технология открывания с прикрепленным к банке ключом была удобной. После войны в США остались гигантские запасы консервов, их наготовили на годы вперед. Консервы начали постепенно протухать, и компания устроила массовую рекламную кампанию по всему миру, чтобы распродать остатки со склада. Реклама «Спам» была видна на каждом углу, вывески на магазинах, наружная реклама, транспорт – все было в рекламе «Спам». По радио через каждые 30 минут включался рекламный ролик про эти консервы. Так слово «спам» стало нарицательным. Замок Хоуска – врата в ад в сердце Чехии. В Северной Богемии, спрятанный среди густых лесов, находится таинственный замок Хоуска. На первый взгляд выглядит как спокойный средневековый особняк, но его история заставит содрогнуться. Легенда гласит, что Хоуска был построен в XIII веке во времена правления Отакара II. Согласно древней легенде, там, где сегодня стоит замок, находится глубокая трещина, ведущая прямо в ад. Говорят, что изнутри появились монстры и демоны, мучившие местных жителей. По сей день замок Хоуска привлекает исследователей паранормального и любителей исторических загадок. Говорят, что ночью здесь слышны странные голоса, а некоторые посетители утверждают, что видели темные фигуры, двигающиеся по пустым коридорам. Всего в 18 лет Роберт Дюбуа был обвинен в убийстве молодой женщины в Тампе, штат Флорида, в 1983 году. Доказательства – предполагаемый след укуса и показания тюремного информатора. Он провел 37 лет за решеткой, отбывая пожизненное заключение за преступление, которого не совершал. Спустя десятилетия в ходе пересмотра дела старый биологический образец был повторно проверен с использованием современных технологий ДНК-тестирования. Результаты были однозначны. Дюбуа невиновен. Город Тампа выплатил ему компенсацию в размере $14 миллионов, одну из крупнейших выплат в истории Флориды за судебную ошибку. Теперь, оказавшись на свободе, Дюбуа сталкивается с трудной задачей – начать жизнь заново в мире, который изменился почти до неузнаваемости. Его история – мощное напоминание о том, как несовершенство правовых систем может разрушить человеческие судьбы.
и почему истина и справедливость никогда не должны быть поспешными. Джонни Коулон весил чуть больше 50 килограмм, но никто не мог сдвинуть его с места. Ни Джек Джонсон, ни Прима Карнера, ни даже сам Мохаммед Али. Бывший чемпион в легчайшем весе показывал трюк, в котором стоял, будто приросший к полу. Сильнейшие мужчины пытались поднять его и сдавались, как будто он стал частью земли. Коулон говорил лишь одно: это не сила, это техника. Секрет он унес с собой. До начала XX века на Рождество в викторианской Англии существовал обычай, когда женщины традиционно вставали на колени и просили прощения у своих мужей за все ошибки, которые они совершили в прошлом году. 22 октября 1895 года произошло крушение на вокзале Монпарнас. Оно стало одним из самых знаменитых железнодорожных происшествий. Пассажирский поезд следовал из Гранвилля в Париж. В составе поезда было 12 вагонов, 3 багажных, 1 почтовый и 8 пассажирских. Поезд должен был прибыть в Париж в 15:55, но опаздывал, поэтому машинист, вопреки инструкции, не стал тормозить на уклоне. Поезд, соответственно, разогнался. Поняв, что состав несется, начальник поезда попытался применить экстренное торможение. Но до этого машинист отключил тормоза Вестингауза, поэтому они не сработали. За пару минут до прибытия машинист все-таки применил вспомогательный и ручной тормоза. Но так как скорость к тому времени была уже большой, то тормоза не смогли остановить поезд. В 16 часов паровоз на скорости выбил путевой упор и выехал на перрон старого западного вокзала. Далее он проехал по всей станции около 30 метров, врезался в стену, выбил ее и с высоты 10 метров рухнул на улицу Рен. Пассажирские вагоны при этом остались на перроне. Во времена Древнего Рима, более 2000 лет назад, люди строили дороги с такой инженерной точностью, что современные инженеры до сих пор поражаются. Без асфальта, без тяжелой техники, без железобетона они создавали инфраструктуру, которая пережила века, устояв перед временем, погодой и историей. Каждая дорога строилась по строгим инженерным принципам: идеальная геометрия, продуманная дренажная система, многослойная структура. В основании крупные камни, выше щебень, затем слой песка и, наконец, идеально уложенные каменные плиты. Все это делалось вручную, простыми инструментами, но результат оказался прочнее многих современных дорог, которые разрушаются уже через несколько лет. Ирония в том, что в эпоху высоких технологий мы продолжаем латать дороги каждый год, а римские дороги, построенные без машин и электричества, по-прежнему служат людям спустя тысячелетия. Это не просто дороги, это след гения цивилизации, понимавшей, что настоящая прочность рождается не из материалов, а из точности, знаний и упорства. У главного героя фильма «Человек дождя» был прототип – американец по имени Ким Пик. Этот человек имел феноменальную память, запоминая до 98% прочитанной информации. Благодаря выработанной особой технике чтения, стандартного книжного разворота занимало у него от 8 до 10 секунд. Аутизмом он не страдал, но имел непропорционально большую голову, а в его мозгу отсутствовало мозолистое тело и был поврежден мозжечок. Из-за этого он испытывал проблемы в стандартных бытовых ситуациях, например, не мог самостоятельно застегнуть рубашку. Если порвать банкноту в 10 австралийских долларов надвое, то каждая половинка будет стоить по $5, и ею можно расплачиваться. Такова политика их Центробанка. Считается, что порванная бумажка все же имеет ценность, но не всегда полную.
так как существует риск, что оторванную часть тоже кто-то может предъявить к оплате. Поэтому действуют следующие правила. Если недостает до 20% от банкноты, ее ценность равна номиналу. Если не хватает от 20% до 80%, ценность снижается пропорционально, то есть, допустим, полбумажки равняется половине номинала. Если недостает более 80%, только в этом случае расплатиться банкнотой уже нельзя. Антарктида — это не просто бескрайняя ледяная пустыня. Под километрами льда скрывается одна из самых мощных и загадочных вулканических систем планеты. Там, где царит холод, дремлет огонь. Ученые Эдинбургского университета нашли сенсацию. Под ледниковой броней континента они обнаружили 138 вулканов, и 91 из них человечество не знало вовсе. Эти вулканы образуют гигантскую подледную сеть, невидимую глазу, но грандиозную по масштабу. Особенно густо вулканы сосредоточены под Западной Антарктидой, где лед лежит на горных породах, простирающихся глубоко ниже уровня моря. Масштаб сопоставимый с Альпами. Некоторые из этих исполинов достигают почти 4 километров в высоту, что ставит их в один ряд с вершинами Альп. Однако их пики скрыты под толщей льда, который словно законсервировал древнюю стихию. Используя спутниковые снимки, ледопроникающие радары и топографическое моделирование, исследователи подтвердили, Антарктида – самый плотный вулканический регион на Земле. Почему это важно? Эти находки не просто переписывают геологические карты. Они помогают понять, как взаимодействие вулканизма и льда может влиять на климат планеты. Если эти вулканы когда-нибудь пробудятся, их тепло способно ускорить таяние ледников и изменить уровень Мирового океана. Антарктида хранит не только ледяные тайны, но и память о бушующем внутреннем пламени Земли. Это континент, где под поверхностью тишины спит целая армия вулканов. В прохладное мартовское утро 2019 года фотограф Кэтрин Свобода стояла в парке Хантли-Маттоус, штат Вирджиния, терпеливо выжидая момент. Перед ее объективом самец краснокрылой овсянки пел, обозначая границы своей территории. Обычная сцена для природы. Но в тот миг она превратилась в нечто уникальное. Когда птица раскрыла клюв, морозный воздух вылепил ее песню в видимую скульптуру дыхания. Легкие спирали пара, словно тонкие мазки кисти, закружились над застывшим утром и исчезли в следующее мгновение. Один единственный кадр, в котором природа и искусство встретились на грани мига, принес Свободе главный приз конкурса Audubon Photography Awards 2019, напоминая, что самые драгоценные шедевры рождаются не только руками человека, но и в тихом соавторстве с самой природой. Это, возможно, одна из самых удивительных скульптур в мире. Автором ее считается неизвестный французский мастер XIX века, а в настоящее время экспонат хранится в Индийском музее Салар-Джанг. Данная скульптура носит название «Двойная статуя Мефистофеля и Маргариты». Ее особенность заключается в том, что с одной стороны изображен мужчина, а с другой – женщина. Позади произведения размещено большое зеркало, которое позволяет одновременно увидеть обе фигуры и оценить высочайшее мастерство художника. Вся скульптура выполнена из цельного куска древнего сикаморового дерева. Какого цвета Солнце на самом деле? С расстояния в 150 миллионов километров Солнце обычно выглядит как белый круг в небе. Но причина, по которой многие люди воспринимают его как желтый оттенок, связана с тем, как рассеивается свет. Дело в том, что молекулы в воздухе перенаправляют синие и фиолетовые длины волн солнечного света, позволяя большему количеству желтых и красных лучей попадать нам в глаза. Это еще и та самая причина, по которой небо выглядит голубым.
По мере того, как день переходит в ночь, солнечному свету приходится проходить через более плотную атмосферу, поэтому все больше молекул рассеивают его голубые оттенки и превращают Солнце в оранжевое и даже красное во время заката. В среднем снежинкам требуется около часа, чтобы долететь до Земли, поэтому в новогоднюю ночь после боя курантов некоторое время будет идти прошлогодний снег. Финского Деда Мороза зовут Рождественский козел – Йоулупукки. У голландского аналога Санта-Клауса, Синтеркласа, есть помощник по имени Черный Пит, который выполняет за него всю грязную работу. Первыми на Земле Новый год встречают жители крошечного островного государства Кирибати. Оно расположено в самом раннем часовом поясе. Первую электрическую гирлянду придумал телеграфист Ральф Моррис в конце XIX века. Он развесил на елке маленькие сигнальные лампочки, которые использовались на телефонных пультах. Оригинальный рецепт салата оливье, созданного в XIX веке жившим в Москве французским поваром Люсьеном Оливье, утрачен. В книге Елены Малаховец «Подарок молодым хозяйкам» издания 1904 года он был воспроизведен примерно. В списке ингредиентов значились рябчики, телячий язык, паюсная икра, салат, отварные раки, омары, пикули, соя-кабуль, огурцы, каперсы и вареные яйца. В Советском Союзе с 1930 по 1947 год 1 января было рабочим днем. В русском фольклоре Снегурочку звали Снежевиночка, и она в буквальном смысле родилась из снега. 31 декабря 1986 года немецкий телеканал Das Erste по ошибке показал прошлогоднее обращение Гельмута Коля. Правильную версию новогоднего обращения канцлера Германия увидела только 1 января 1987 года, когда ошибку заметили. Мишура впервые появилась в Нюрнберге, Германия, в 1600-х годах. Богатые люди использовали для украшения елок тонкие нити из настоящего серебра, которые красиво отражали свет свечей, также размещенных на ветвях. А поскольку серебро в то время было очень дорогим, наличие мишуры свидетельствовало о большом достатке. В годы Великой Отечественной войны дети и подростки, работавшие на уральских заводах, изготавливали елочные шары из стружки, оставшейся после обточки снарядов. Искусственные новогодние елки были изобретены в компании, производившей ёршики для унитазов, и изготавливали их на том же оборудовании, что и ёршики. Компания Builder.ai, занимающаяся созданием приложений с использованием искусственного интеллекта, привлекла $450 миллионов инвестиций от Microsoft и SoftBank и была оценена в $1,5 миллиарда. Однако она обанкротилась, когда стало известно, что на самом деле код разрабатывается не ИИ, а 700 индийскими программистами вручную. В Восточной Антарктиде есть озеро Восток. Оно скрыто под 4-километровым слоем льда и изолировано от внешнего мира более 15 миллионов лет. Ученые считают, что внутри могут существовать неизвестные формы жизни, адаптированные к экстремальным условиям. Человек может окаменеть. Это происходит при редком заболевании, известном как синдром каменного человека. Из-за него сухожилия, мышцы и связки постепенно превращаются в костную ткань. К счастью, такие случаи крайне редки. Мухи способны видеть мир в замедленном режиме.
Их глаза фиксируют до 250 кадров в секунду, у человека около 60. Поэтому для них движение выглядит гораздо медленнее, чем для нас. Ученые научились читать мысли с помощью нейросканеров, преобразующих активность мозга в текст. Технология пока распознает только простые образы и слова, но в будущем может стать основой для общения с людьми, утратившими речь. Некоторые нейтронные звезды вращаются со скоростью более 700 оборотов в секунду. Это невероятно плотные остатки взорвавшихся звезд, и один их кубический сантиметр весит больше, чем вся гора Эверест. Прослушивание музыки способно мгновенно ослабить боль и поднять настроение. Она активирует дофаминовую систему, отвечающую за удовольствие и мотивацию, а также помогает снизить уровень кортизола, гормона стресса. В итоге любимая мелодия воздействует на те же области мозга, что и обезболивающие средства. Лава на Гавайях иногда поет. Когда расплавленный камень быстро застывает под ветром, из-за потоков воздуха образуется свистящий звук, напоминающий гул органа. Редкое природное явление, называемое пением лавы. Средняя продолжительность жизни собак обычно составляет 10-15 лет. Однако австралийская пастушья собака по кличке Блуи стала исключением. Она прожила удивительные 29,5 лет, став старейшей собакой в мире. У гигантских черепах с Галапагосских островов настолько медленный обмен веществ, что они могут прожить без еды и воды до целого года. Некоторые особи доживают до 180 лет, старше большинства наук, описывающих их. В горах Шотландии можно увидеть загадочное явление – брокенский призрак. Когда человек стоит на вершине, а за его спиной светит солнце и впереди туман, его тень проецируется на облака и окружена радужным ореолом. Это редкая оптическая иллюзия, создающая эффект гигантского духа в небе. Коренные народы Америки, индейцы Канады и коренные жители Аляски, как правило, не страдают мужским облысением. Бобби Фаррелл, участник группы Boney M и исполнитель песни «Распутин», скончался 30 декабря 2010 года в Санкт-Петербурге. Герой этой песни, Григорий Распутин, также умер 30 декабря в Санкт-Петербурге, но в 1916 году. Акулы древнее деревьев. Они появились на Земле не менее 400 миллионов лет назад, а деревья – только 350 миллионов. В первом издании «Хоббита» размеры Голлума никак не описывались, поэтому в шведском иллюстрированном издании книги Туви Янсен изобразила его чрезвычайно большим. В последующем издании романа Толкиен специально уточнил, что Голлум был маленького роста. В колониальные времена в США просить джентльменов проголосовать за вашу кандидатуру на выборах в президенты, не угостив их предварительно горячительным напитком, считалось очень невежливым. Исследование показало, что когда мы смотрим на изображение щенка, мозг реагирует так же, как и на изображение ребенка. Гольф – первый вид спорта, в который играли на Луне. Существует порода очень высоких кур – индийский гигант. Петухи этой породы могут достигать 124 сантиметров в высоту, а куры имеют рост не менее 90 сантиметров. Пелагорнис псевдотуф,
был огромной доисторической морской птицей с костными, похожими на зубы выступами на клюве, служившими для ловли рыбы. Размах его крыльев достигал 6 метров, что делает его одной из самых крупных летающих птиц в истории. Наибольшее количество слов русского языка начинается с буквы «П». Из 4 томов словаря Даля на «П» отведен целый том. Обученные собаки могут помогать сантехникам. Они способны вынюхивать утечки воды и указывать на них. Когда бывший пресс-секретарь Белого дома Джеймс Брейди умер в 2014 году, его смерть признали убийством, поскольку к ней привело огнестрельное ранение, полученное Брейди в 1981 году во время покушения на президента Рональда Рейгана. Нострадамус был обычным астрологом-шарлатаном. Он ничего не понимал в астрономии, поэтому все его расчеты движения небесных тел были неверными. Впрочем, как и его предсказания. Нострадамус ошибся даже в дате собственной смерти. США – страна с наибольшим количеством лауреатов Нобелевской премии. Гуси – старейший из видов одомашненных птиц. Гусей одомашнили около 7000 лет назад, а одомашнивание кур началось около 5000 лет назад. В Лаосе есть поле с тысячами доисторических каменных кувшинов, долина кувшинов. Хирургия в переводе с древнегреческого означает «рукоделие». В начале 20 века в США продавался электромобиль Detroit Electric, который на одной зарядке мог проехать 130 километров и развивал скорость до 32 километров в час. Произнесение неприличных слов для облегчения стресса или боли называется лалахезией. Китайская поэтесса IV века Су Хуэй написала самый сложный палиндромный стих в истории, посвятив его своему мужу. Он состоит из сетки 29 на 29 иероглифов, всего 841, и может читаться в разных направлениях и по разным схемам, образуя более 3000 коротких рифмованных стихотворений. Никто из ученых не смог разыскать личинку жука-дровосека Титана, одного из крупнейших жуков в мире. Предполагается, что личинка развивается внутри древесины в течение нескольких лет. Пустыня Сахара занимает более 80% территории Алжира. Писателя Редьярда Киплинга назвали в честь озера Редьярд в Стаффордшире, Великобритания. Там познакомились его родители. Самый большой когда-либо произведенный ALT-телевизор Sony PVM 4300 имел диагональ 43 дюйма и весил около 200 килограммов. Стивен Кинг, большой поклонник хэви-металла, в 1983 году купил местную радиостанцию, когда она сменила формат, только для того, чтобы вернуть в эфир свою любимую музыку. Бернард Шоу, проживавший в имении в деревне Айот Сент-Лоуренс, недалеко от Лондона, обустроил в саду маленький 6-метровый сарай для работы, где мог уединяться. Он назвал его Лондоном, чтобы прислуга могла спроваживать нежданных гостей словами: «Сожалею, мистер Шоу сейчас в Лондоне». Основатель Sony нанял специалиста по критике продуктов компании. В его задачу входило выискивать недостатки и сообщать о них. Спустя 20 лет этот человек стал президентом Sony.
Невозможно высосать яд после укуса змеи. Это миф. Кроме того, это опасно. Микробы изо рта могут спровоцировать заражение. Настоящее имя Нельсона Манделы – Роли Хлахла, а имя Нельсон ему дал его школьный учитель, неизвестно почему. Сам Мандела говорил, что не имеет понятия, в честь кого его назвал учитель. По данным античных авторов, против боевых слонов часто использовали боевых свиней, иногда обмазанных горючим и подожженных. Их визг приводил слонов в ужас, и они могли пуститься в бегство, растаптывая собственных солдат. В сказке «Золотой ключик» или «Приключения Буратино» Алексея Толстого Буратино носил белый колпак, а не полосатый. Сессионный бас-гитарист Лиланд Склар за свою долгую карьеру принял участие в записи более чем 2000 альбомов самых разных исполнителей и коллективов. Некоторые виды рукокрылых могут бегать по земле, опираясь на сгибы крыльев. Есть и виды, умеющие плавать. После возвращения с Луны экипаж Аполлона-11 Нил Армстронг, Базз Олдрин и Майкл Коллинз прошел таможенный контроль, указав в документах пункт отправления Луна, пункт прибытия Гонолулу, а в декларации образцы лунных пород и пыли. Ни один ураган никогда не пересекал экватор. Сила Кориолиса на экваторе почти равна нулю, поэтому воздух там не может вращаться. С 1894 года ежегодно проходит принципиальный матч по американскому футболу между командой Ducks (утки) Орегонского университета и командой Beavers (бобры) университета штата Орегон. Победитель этого матча получает переходящий трофей в виде утконоса, объединяющего черты утиного клюва и бобриного хвоста. Старинный японский обычай йобаи появился примерно во второй половине 16 столетия. Парень мог ночью пробраться в комнату понравившейся ему незамужней девицы и предложить ей близкие отношения. Это было своеобразное сватовство, которое могло при достижении консенсуса перейти в продолжительные отношения и даже в официальный брак. Девушка могла как согласиться, так и отказаться от предложения. В случае неудачи ночной гость должен был также тихо покинуть чужой дом тем же путем, через который проник в него. Да, один нюанс, чтобы сам объект вожделения и ее родители не спутали жениха с вором и случайно не рубанули мечом, на йобаи парни отправлялись совершенно без одежды. Это красноречиво говорило о намерениях ночного визитера и предоставляло ему очень нужное иногда алиби. Сами родители девушек относились к традиции положительно и даже специально оставляли двери в дом не запертыми, а собак на привязи. В XIX веке в Испании жил Бенито Альварадо, который пользовался огромной популярностью среди женщин, с которыми общался. Несмотря на свою необычную внешность и врожденную дистрофию, он умудрялся покорить сердца почти половины женщин Каталонии. Он разрушил множество семей, ведь каждая девушка, проведя хоть немного времени с ним, оказывалась соблазненной. К сожалению, Бенито погиб от рук мужей обманутых жен. Его тайну знала лишь одна женщина – его мать. Она рассказала, что Бенито был парфюмером и создал духи с самым сильным в мире феромоном. Эффект Бэтмена. Во вполне уважаемом журнале Mental Health Research вышла научная статья, где авторы показали, что когда в метро заходит беременная женщина, ей уступают место почти в 2 раза чаще, если в этот момент рядом стоит человек в костюме Бэтмена, чем когда его нет. Авторы прокатили даму с животом в миланском метро в час пик 138 раз. В 70 из которых на расстоянии 3 метров от нее стоял человек в костюме Бэтмена.
Супергерой с дамой никак не коммуницировал и не выглядел как имеющий к ней какое-то отношение. Когда Бэтмена рядом не было, девушки уступили место в 37% случаев, в присутствии Бэтмена в 67%. Объясняют эти результаты авторы, правда, не боязнью получить люлей от супергероя, а тем, что когда вокруг происходит что-то неожиданное, например, Бэтмен, повышается восприимчивость людей к окружающему миру и усиливается их чувствительность к потребностям других. Однако это лишь гипотеза. Пара в Вудстоке, 1969 год. Всего через 48 часов после знакомства. И они же 50 лет спустя. Джуди и Джерри Гриффин долгие годы искали тот самый кадр с легендарного фестиваля и нашли его лишь спустя полвека в документальном фильме «Woodstock – 3 Days That Defined a Generation». Иногда любовь успевает начаться раньше, чем камера успевает это осознать. Бросок века. Летние Олимпийские игры, Германия, 1972 год. Вильфрид Дитрих, весивший около 118 килограммов, умудрился оторвать от земли огромного 200-килограммового Криса Тейлора и бросил его на ковер через себя. Это был невероятный и чрезвычайно рискованный прогиб. Американец просто не ожидал ничего подобного, упал на спину и потерпел досрочное поражение. Проиграв, Тейлор бросил фразу, которая вмиг разлетелась по газетам всего мира. «Не думал, что в мире есть человек, который сможет оторвать меня от ковра и бросить, но я ошибался». Шведский фотокорреспондент Улли Сейбольд успел нажать на кнопку своего аппарата в самый нужный момент той схватки и получил заслуженную премию за лучшие фото Олимпиады. Этот снимок был сделан в 1946 году. На нем изображен Кен Шимидзу, мужчина, которому в тот момент было 35 лет, и он уже имел 2 детей. Кен никогда не занимался бегом, спал столько, сколько хотел, и ел без ограничений. Он даже предпочитал пенное в воде. Каждый вечер его ждал богатый выбор блюд на ужин. В чем же секрет его удивительного телосложения? Его секрет заключался в том, что он просто жил в свое удовольствие. Кен Шимидзу можно увидеть в левом нижнем углу фотографии. А вот кто находится в центре, к сожалению, мы не знаем. Слон в Таиланде зашел в супермаркет, ничего не сломал и не уронил, аккуратно взял любимые конфеты и удалился. Хороший покупатель. Местные говорят, этот слон тот еще хулиган. Раньше он приходил к этому магазину, получал от продавцов немного сладостей и уходил. Но в тот день на смене был новичок. Он еще не понял всех тонкостей работы и не дал слону положенные конфеты. Нашему герою пришлось все делать самому. 27-летний безработный канадец Кайл Макдональд обменял канцелярскую скрепку на жилой дом. Летом 2005 года он нашел в сети человека, готового отдать за его скрепку деревянную шариковую ручку в виде рыбки. Человек был вегетарианцем, поэтому ручка ему не нравилась. Эту ручку Макдональд вручил дизайнеру, получив взамен необычную авторскую дверную ручку. Ее он обменял на походный примус, а примус на электрогенератор. Генератор на неоновую рекламу и бочку пива. Это добро Кайл поменял на снегоход, а его на туристическую путевку. Путевка была обменена на старенький минивэн, тот, в свою очередь, на контракт со звукозаписывающей компанией, за которой начинающая певица предложила Макдональду годовую аренду своего коттеджа в Колорадо. Затем он нашел человека, готового отдать за колорадскую ренту право пообедать с рок-звездой Элисом Купером. Обед канадец променял на коллекционный стеклянный шарик с фигурками группы Kiss внутри. Именно этого шарика не хватало продюсеру Корбину Брэнсону для полноты его 6000-ной коллекции. За редкий экземпляр Брэнсон предложил Кайлу роль в своем новом фильме.
Мэр маленького города Киплинг, всю жизнь мечтавший о Голливуде, согласился отдать за роль двухэтажный особняк, куда Макдональд и въехал в августе 2006 года. Нганасаны – малочисленный народ, один из коренных народов Таймыра. Проживают в основном на территории Таймырского района Красноярского края. Считается, что предки народа появились на этих землях еще в эпоху ледникового покрова. Традиционная религия – анимистический пантеизм, шаманизм. Нганасаны верят в существование духов-хранителей, которые делятся на женские и мужские. Традиционное жилище – юрта, чум, из деревянного каркаса, покрытого шкурами оленей или других животных. Основу национальной кухни составляют блюда из оленины, рыбы. Нганасаны говорят на нганасанском языке, который относят к северной ветви самодийской группы уральских языков. В Бразилии супружеская пара за 20 лет посадила 2 миллиона деревьев, вернув 172 вида птиц, 33 млекопитающих, 15 земноводных, 15 рептилий и 293 вида растений. Их должен знать весь мир. Это Лелия Ваник и Себастьян Сальгадо. Примерно по такой схеме распиливается дерево. Это максимально эффективное использование древесины. Досками считаются пиломатериалы толщиной до 10 см и шириной более двойной толщины. В России первые лесопилки появились в 1690 году. Это была так называемая пильная водяная мельница. Петр I стимулировал строительство лесопилок. При нем их было построено более 30. А до этого доски вытесывались из бревен с помощью топоров. Джон Прист был одним из 150 кочегаров на «Титанике». Он выжил, хотя получил сильное обморожение. За год до этого Прист работал кочегаром на близнеце «Титаника» «Олимпике», который столкнулся с крейсером «Хоук». Прист выжил. А еще перед этим Джон Прист работал на корабле «Астурия», чей первый же рейс тоже закончился столкновением. Прист выжил. После начала Первой мировой Прист нанялся на торговое судно «Алькантара», которое затонуло после атак немецкого парохода «Грейв». Прист выжил. Прист начал работать на «Британике», третьем трансатлантическом лайнере класса «Олимпик». Корабль подорвался на немецкой мине и затонул. Прист выжил. Следующим кораблем было госпитальное судно «Донегал», которое потопила немецкая подводная лодка. Прист выжил, но на работу его больше никто не брал. Национальный парк Секвойя в Калифорнии. Здесь растут самые массивные деревья на планете – гигантские секвойи. Самый известный из них – генерал Шерман, считается самым большим деревом в мире по объему. В парке находится гора Уитни, самая высокая точка США за пределами Аляски – 4421 метр. Секвойям нужен огонь, чтобы выживать. Лесные пожары помогают их шишкам раскрываться и запускать рост новых деревьев. Зимой некоторые тропы превращаются в снежные маршруты, где гуляют на снегоступах среди деревьев высотой с 25-этажный дом. В парке обитают черные медведи, но нападения редки. Они гораздо больше интересуются запахами еды, чем людьми. Из-за минимального светового загрязнения секвойя – отличное место для наблюдения Млечного Пути. Мануты Бол – самый высокий игрок в истории НБА. Рост Мануты Бола составлял 2 метра 31 сантиметр. Даже среди профессиональных баскетболистов он выделялся с необычайно длинными руками, узкими плечами и впечатляюще высоким силуэтом. На фотографиях рядом с обычными людьми он выглядит почти нереально. Двери кажутся маленькими, кровати короткими, машины тесными. Это не просто ракурс, его рост действительно был настолько впечатляющим. Мануте Бол родился в Судане,
в племени Динка, где высокий рост не редкость, но его параметры были исключительными даже для этого народа. В НБА он не прославился как основной бомбардир, однако стал легендой благодаря способности блокировать броски и вошел в историю как один из лучших защитников соперников своего времени. Океанографический музей Монако – одна из главных достопримечательностей княжества. Вот уже 100 лет занимается распространением знаний, любви и защитой океанов. Аквариумы, произведения искусства и океанографические приборы составляют богатую вселенную этого учреждения, которое организует мероприятия и выставки круглый год. Это идеальное место, чтобы узнать все о морской жизни и об окружающей среде, которая так важна для нашей планеты. Ла-Плата – город, который кажется нарисованным линейкой. Основанный в 1882 году в Аргентине и спроектированный инженером Педро Бенуа, он стал воплощением идеи идеального города. Строгий квадрат улиц, пересеченных великими диагоналями, создает геометрическую гармонию, редкую даже для Нового Света. В самом сердце площадь Морено. Здесь неоготический собор и мэрия выстраиваются в идеальную ось, где сходятся диагонали и площади, словно линии судьбы, образующие символический центр города, заслужившего прозвище «город диагоналей». Но за этой математической симметрией скрыта живая философия. План Бенуа не был просто чертежом. Он вобрал дух модернизма, заботу о человеке и природе. Каждые 6 кварталов – общественная площадь. Улицы и зеленые аллеи образуют дыхательную систему города, а продуманная биоклиматическая логика позволяет архитектуре работать в согласии с климатом. Ла-Плата – не просто город на карте. Это редкий пример того, как инженерная точность и гуманистическая мечта о гармоничном обществе могут сплестись в единую форму. Некоторые медведи демонстрируют удивительное, почти человеческое поведение. Они могут долго сидеть неподвижно, просто глядя на озера, леса или горные вершины, словно наслаждаясь красотой вокруг. Фотографам не раз удавалось запечатлеть эти тихие моменты. Животные будто ничего не делают, кроме как любуются видом. Ученые пока не пришли к единому мнению, что именно стоит за таким поведением. Возможно, это форма отдыха, способ внимательнее следить за обстановкой или даже нечто более глубокое. Известно, что медведи очень умные и социальные существа. Они умеют играть, помнить на протяжении многих лет и даже переживать горе. Все это наводит исследователей на мысль, что за этими мирными паузами может скрываться большее, чем мы пока способны объяснить. В китайской провинции Юнань маленький мальчик по имени Ван Фуман, позже известный всему миру как «мальчик-лед», прошел 5 километров по морозу в минус 9 градусов Цельсия, чтобы сдать финальный экзамен. Когда он вошел в класс, его волосы и брови были покрыты инеем, а щеки горели от холода. Учитель сделал фото, не подозревая, что этот кадр тронет сердца миллионов людей по всему миру. Снимок стал символом детской силы духа и стремления к знаниям, несмотря на трудности. После публикации истории на школу Вана обрушилась волна поддержки, собрали около 3 миллионов юаней, 450 тысяч долларов, на обогрев, одежду и улучшение условий обучения. Позже, посетив Пекин, мальчик сказал: «Дома мы спим в куртках, а здесь можно ходить в одной рубашке. Отопление – это чудо». История мальчика-льда стала напоминанием о стойкости, благодарности и о том, как легко мы забываем, что то, что для нас обыденно, для других – мечта. Моль заморская, белая и мохнатая. Венесуэльский, так сказать, пудель-мотылек поражает своим пушистым, почти игрушечным видом, из-за чего многие сначала думают, что это нереальное существо.
Его впервые сфотографировали в 2009 году в регионе Гран-Сабана, известном редкими экосистемами. Ученые предполагают, что он относится к семейству пестрянок, но вид до конца не подтвержден, так как наблюдений очень мало. Редкость и необычный облик этого насекомого подчеркивают, сколько еще неизученных видов скрывается в удаленных уголках природы. Не может не радовать тот факт, что у этой моли шуба уже есть. Галапагосские острова. Это удивительное место в Тихом океане, одно из самых поразительных на планете Земля. Эти слова вовсе не являются преувеличением, поскольку Галапагосские острова – дом для видов животных, которые не встречаются больше нигде в мире. Архипелаг состоит из 13 островов, сформировавшихся за последние 5-10 миллионов лет. Считается, что это место служит наглядным доказательством теории эволюции Чарльза Дарвина, так как удаленность островов от остального мира заставила их обитателей развиваться совершенно иным путем. И, наконец, но не в последнюю очередь, обязательно стоит выделить достаточно времени, чтобы познакомиться с Галапагосами. Независимо от того, на каком острове вы находитесь, уникальную природу архипелага невозможно пропустить. Многие местные агентства предлагают походы по тропическим лесам островов. Самое уникальное, что можно увидеть во время таких переходов, это слоновая, гигантская черепаха. Эта знаменитая пресмыкающаяся обитает исключительно на Галапагосах. Слоновая черепаха – крупнейшая черепаха на планете, и считается, что ее возраст может достигать 200 лет. К сожалению, это впечатляющее животное находится под угрозой исчезновения. Причина, разумеется, человек. В XVIII-XIX веках численность черепах достигала около 250 тысяч особей, но чрезмерная охота поставила вид на грань вымирания, и сегодня, по оценкам, осталось около 15 тысяч особей. В суровых водах Охотского моря разворачивается удивительное зрелище – прогулка гренландских китов. Эти гиганты преодолевают тысячи километров, чтобы добраться до богатых кормовых угодий в бухте Врангеля. Гренландский кит обитает в полярных районах северного полушария. Максимальная длина – самки до 22 метров, самцы – 18 метров. Масса взрослого животного – от 75 до 100 тонн и даже 150 тонн. Ныряет на глубину до 200 метров и может оставаться под водой до 40 минут. Средняя скорость – около 20 км в час. Знаете ли вы, что большая часть России находится в состоянии глубокой заморозки? Примерно 65% территории нашей страны занимает вечная мерзлота – криолитозона. Это не просто замерзшая почва, а уникальный природный феномен, который определяет облик целых регионов от Кольского полуострова до Чукотки. Что такое вечная мерзлота? Научно это называется многолетние мерзлые грунты. Это слои земли, камней и льда, температура которых не поднимается выше 0 градусов Цельсия на протяжении как минимум 2 лет подряд. В некоторых местах Якутии толщина этого ледяного панциря достигает 1500 метров в глубину. Главный отморозок среди тигров в Индии – четко-матка. Как-то он убил подряд 2 тигров-соперников, а через неделю победил тигра, убившего его отца. Навряд ли им двигало чувство мести, просто четко-матка любит старое доброе насилие. День без драки для него – зря прожитый день. Кстати, его имя переводится как «глиняный горшочек». Зоолог, наблюдающий за горшочком с рождения, описывает подопечного. Он родился в луже крови и бензина, его плоть рвали на части зубы соперников и рога буйволов, но он, просто неубиваемый. Четко-мотка обитал в Тадобе, месте, где тигров много, причем самцов больше, чем самок. Между самцами постоянно происходит столкновение. В таких жестких условиях
Четко-матко смог отвоевать себе огромную территорию и удерживал ее много лет. Сейчас он на пенсии, зоологи поймали и отвезли уже пожилого горшочка в убежище для диких животных. Было решено, что легендарный тигр заслуживает спокойной старости. Знаете ли вы, что многие места из вселенной Дисней существуют и в реальности? Вот несколько удивительных уголков, которые вдохновили создателей знаменитых фильмов. Самые волшебные миры Дисней рождаются в воображении, но многие из них опираются на реальные прототипы, особенно замки и архитектурные шедевры, напоминающие страницы старинных сказок. Сопоставляя анимационные миры с их реальными источниками вдохновения, можно увидеть тончайшее мастерство художников, создающих магию. И так же, как культурные символы и памятники вдохновляют поколения, эти места продолжают жить не только в истории, но и в сказочных историях, наполненных красотой и смыслом. Хижина Сольве – высокогорная хижина, которая находится на северо-восточном гребне горы Маттерхорн на высоте 4003 метра над уровнем моря. Маттерхорн расположен на границе Швейцарии и Италии. Высота вершины составляет 4478 метров над уровнем моря. Эти карты выделяют высоту каждого континента в едином виде, от самых высоких вершин Азии до широких низин Африки. Яркие цвета прослеживают за поразительными сдвигами местности по всей планете, захватывая все, от Гималаев до Анд, от засушливых пустынь до прибрежных равнин. Стив Джобс ездил только на автомобилях марки Mercedes-Benz SL55 AMG, причем без номерных знаков. Дело в том, что по калифорнийским законам на установку номеров дается целых полгода. Джобс заключил договор с одним автосалоном, согласно которому каждые полгода он брал новый SL55, а старый возвращал обратно. Выгода автосалона заключалась в том, что побывавший под управлением Джобса автомобиль можно было продать дороже, чем новый. Рогатые зайцы – миф, шутка или открытие века? Когда-то рогатый заяц казался очередной ковбойской байкой. На открытках Дикого Запада изображали смешных зверей с оленьими рогами – джекалопов, вольпертингеров, рассельбоков. Никто не думал, что за легендой стоит реальная биология. Но в 20 веке охотники в США начали находить зайцев с настоящими рогами на голове. Так родилась одна из самых поразительных историй современной науки. Американский вирусолог Ричард Шоуп изучил этих животных и понял, рога не кости, а опухолевые выросты, вызванные неизвестным вирусом. Ученый провел смелый эксперимент, втер экстракт рогов в кожу здоровых кроликов, и у них появились такие же наросты. Так впервые доказали, что опухоли могут быть вызваны вирусами. Это был научный прорыв 1930-х годов. Оказалось, что рогатые зайцы страдают от папилломавируса, родственного вирусу папилломы человека, ВПЧ. У зайцев он вызывает ороговевшие бородавки, а у людей иногда приводит к образованию раковых опухолей. Именно изучение джекалопов позволило понять вирусную природу этих заболеваний и создать вакцину против ВПЧ, которая сегодня спасает миллионы жизней. Где живут рогатые зайцы? Папилломавирус давно живет в популяциях диких американских зайцев. Он передается через укусы насекомых и обычно не опасен, со временем наросты отпадают сами. Иногда при слабом иммунитете они вырастают слишком большими и мешают животному питаться. Периодически случаются вспышки, но в новостях появляются фото рогатых зайцев-зомби. Но ученые успокаивают, людям они не страшны. Так сказочный джекалоп стал настоящим героем науки. Из фольклорного монстра он превратился в модель, благодаря которой мы узнали, как вирусы вызывают рак и как это предотвратить. В заключение прикладываю реальное фото таких зайцев.
Азорский капюшон – это не просто традиционная одежда, а целый культурный артефакт с Азорских островов. Его носили женщины до 1930-х годов, и он производит впечатление, словно из другой реальности, будто чужой решил прогуляться по старинным улочкам Атлантики. Гора Эверест – самая высокая гора в мире по измерению уровня моря, стоящая на высоте 8848,86 метров. Однако настоящий гигант – Мауна-Кеа на Гавайях. Поднимаясь со своего основания на дне океана, Мауна-Кеа достигает общей высоты 10 210 метров, примерно на 1400 метров выше Эвереста. Тем не менее, только 4207 метров из него выходят над уровнем моря, оставляя большую часть его массивного сооружения скрытой под Тихим океаном. Хотя Эверест носит титул самой высокой вершины над уровнем моря, Мауна-Кеа является самой высокой горой Земли по измерению от основания до вершины. Пришло время познакомиться с морским зайцем. Он слизень, беззлобный, неспешный. Он просто скользит по дну океана, как пушистая мысль в тишине, и приносит радость каждому, кто его встретит. Цисай – не выдумка художника, а настоящая панда, будто шагнувшая из сказки. Он живет в Китае под заботой ученых и выделяется редчайшей окраской. Коричнево-белый мех – результат уникальной генетической особенности, открытой совсем недавно. Цисай родился в горах Цинь-Линь, единственном уголке планеты, где встречаются такие необычные панды. Настоящее чудо природы. Маршрут 50. Самая одинокая дорога в Америке. Идеальная для эпического бегового приключения, сочетающего в себе живописную красоту, историю и прикосновение таинственности. Вот несколько интересных фактов об этом маршруте. Пересекает всю Америку. Простирается почти на 5000 километров от Оушен-Сити, штат Мэриленд, на восточном побережье, до Сакраменто, Калифорния, на западе. Это одна из немногих автострад, которая дает вам настоящий опыт от побережья до побережья. Это самая одинокая дорога в Америке. Шоссе 50 заработало этот титул в 1986 году, когда журнал Life назвал участок через Неваду таким из-за своих отдаленных пустынных пейзажей. По иронии судьбы, это стало огромным розыгрышем для искателей приключений. Шоссе 50 имеет исторические корни. Оно идет по частям шоссе Линкольна, первой трансконтинентальной дороги Америки, основанной в 1913 году. Вы буквально едете по кусочку истории. Кроме того, вас ждут разнообразные пейзажи. Путешествие по маршруту 50 проводит вас через все, от оживленных городов, таких как Вашингтон, округ Колумбия и Сент-Луис, до бесконечных пустынь Невады и величественных скалистых гор в Колорадо. Вы проедете мимо нескольких городов-призраков, остатков горного розыгрыша Дикого Запада, таких как Аустин и Эврика, где время, кажется, остановилось. Самая высокая точка трассы 50 пересекает туннель Эйзенхауэра в Колорадо, который является одной из самых высоких точек в системе автомагистралей США на высоте более 3000 метров над уровнем моря. Участок 50 шоссе в Неваде проходит через Вирджинию-Сити, где Марк Твен начал свою карьеру писателя. По пути можно посетить его бывшее обитание. А может быть, вы любите горы и океаны? Начните свое путешествие в Атлантическом океане в Мэриленде и завершите свой путь рядом с Тихим океаном в Калифорнии, увидев все, что между ними происходит. В Шотландии красная дверь в доме означает, что хозяева расплатились по ипотеке. Это старинная традиция. Счастливые владельцы хотят, чтобы все соседи знали, что дом принадлежит лично им, и поэтому красят дверь в красный цвет. Японцы выпустили идеальное одеяло
со специальным вырезом для головы, благодаря которому можно ворочаться сколько угодно, но все равно оставаться укрытым. Также это полезно для терморегуляции. Китайские ученые действительно разработали инновационный медицинский клей Bone-02, который заживляет сложные переломы за 2-3 минуты вместо месяцев. Технология уже успешно опробована на более чем 150 пациентах. Принцип действия. Клей вводится с помощью одной инъекции через небольшой разрез, около 2-3 см, и скрепляет костные фрагменты за 2-3 минуты. После нанесения смесь, состоящая из белого порошка и реакционной жидкости, превращается в гель молочного цвета, который прочно фиксирует перелом. Материал выдерживает нагрузку до 180 кг, а также полностью рассасывается в организме за 6 месяцев, что исключает необходимость в повторной операции. Здания Венеции возведены на уникальном фундаменте, состоящем из сотен и даже тысяч деревянных свай, вбитых вертикально в дно лагуны. Эти сваи, обычно изготовленные из дуба, лиственницы или сосны, загонялись до плотного глинистого слоя, который служил устойчивым основанием. Сверху устанавливали горизонтальные балки, образуя вторичный фундамент. Эта конструкция распределяла вес здания равномерно. Затем клали слой истрийского известняка, камня, устойчивого к морской воде, на который возводились кирпичные стены и арки. Благодаря низкому содержанию кислорода в воде древесина не гнила и со временем становилась твердой, почти как камень. Именно сочетание деревянных свай и каменного основания позволило этим зданиям сохраняться веками, несмотря на водную среду. Интересное наблюдение. Все страны мира, начинающиеся на букву «И», английское «I», расположены практически на одной прямой. От Исландии на северо-западе через Ирландию, Италию, Израиль, Иран, Ирак, Индию и вплоть до Индонезии, все они выстраиваются в удивительно аккуратную линию. Знаете ли вы, что в Англии существуют особенные стены, которые строят не прямо, а волной? Их называют Crinkle-Crankle Walls. Эти необычные изгибающиеся стены можно встретить в графстве Саффолк и некоторых других регионах страны. На первый взгляд кажется странным, зачем тратить столько кирпича и сил, чтобы построить стену не прямой, а волнистой? Но секрет прост. Такая форма делает стену гораздо прочнее. Изгибы работают как арки и распределяют нагрузку, поэтому даже тонкая стена становится устойчивой к ветру и давлению земли. История уходит в XVIII-XIX века, когда такие стены часто возводили в садах и поместьях. Они не только красиво смотрелись, но и помогали растениям лучше получать солнечный свет. Волна словно обнимала сад, создавая уют и особую атмосферу. Сегодня Crinkle-Crankle используют и в современном дизайне, только теперь это уже не кирпич, а 3D-панели для интерьера с волнистыми узорами, которые играют светом и тенью. Такой эффектный элемент делает пространство стильным и при этом спокойным. Интересно, что волнистая стена может быть тоньше и экономичнее, чем обычная прямая. Ей не нужны 2 слоя кирпича. Красота и практичность в одном решении. Получается, что Crinkle-Crankle — это не просто стена, а настоящее искусство, где встречаются математика, архитектура и эстетика. Стая кашалотов спит посреди открытого океана. Удивительно, но кашалоты спят вертикально. Лишь недавно ученым удалось детально изучить особенности сна этих животных. Кашалоты заплывают на глубину 10-15 метров, задерживают дыхание и засыпают. Выглядит это просто потрясающе. Сон у них очень глубокий.
Если на поверхности воды плывет корабль или рядом с ними проплывет аквалангист, кашалоты не обратят никакого внимания. Высыпаются кашалоты за 15 минут, и после этого снова полны энергии и отправляются на поиски пищи. Так они могут спать несколько раз в сутки, но в целом кашалоты остаются рекордсменами среди млекопитающих по минимуму времени, которое они тратят на сон. Кашалоты спят лишь 7% времени. На втором месте жираф с 8%. Человек, как мы все с вами прекрасно помним, спит около 8 часов. Это 30%. Человек находится примерно посередине списка, потому что есть много млекопитающих, кто спит намного больше. 22 июля 2018 года Анджей Баргиель поднялся на вершину К2, 8611 метров, один, без кислорода и гидов, чтобы совершить то, что до него не удавалось никому. Первый в истории полный лыжный спуск с К2. Мечта родилась еще в 2015 году, когда он смотрел на К2 с Броуд-пика. Попытка 2017 года закончилась на высоте 6500 метров, но в 2018 он вернулся, сильнее, опытнее и подготовленнее. Акклиматизация прошла на хребте Гашер-Брума-2 и на самом К2. В день восхождения Баргиель вышел из лагеря третьего в одиночку. Его напарник Януш Голуб получил травму. В 11:30 он стоял на вершине. Впереди его ждал главный вызов – спуск. Один, без кислорода, сквозь туман, лавиноопасные участки, обрушившиеся сираки, по опасным маршрутам вроде траверса Месснера и линии Кукучка-Петровски он двигался вниз на лыжах. Через 7 часов Анджей достиг ледника Годвин-Остон. Измученный, дрожащий от усталости, но победивший, он доказал – невозможное возможно. До Анджея Баргиеля никто никогда не спускался на лыжах с К2. Алмаз-Шах – один из самых известных в мире, найден в XVI веке в Индии, покрыт 3 именами владельцев – Бурхан Низам Шах II, 1591 год, Джахан Шаху, 1641 год и Каджар Фатх Али, 1824 год. А теперь о гравировке. Поцарапать алмаз можно только другим алмазом или алмазной крошкой, но ровная борозда и тонкие линии гравировки такой способ исключают. Есть любопытный метод. Если прислонить к алмазу нагретое до высоких температур железо, оно растворит в себе углерод, буквально проедая камень на 1/3 мм в час. Есть версия, что первые 2 гравировки с именами владельцев сделаны именно так. Откуда у индийцев появились знания о таком методе в XVI веке, остается только гадать, тем более что остальной мир открыл для себя этот способ только в 1980-х годах. Трибуле был шутом Людовика XII, короля Франции с 1498 по 1515 год. Он, пожалуй, наиболее известен тем, что шлепнул короля по заднице. Этот поступок сильно разозлил короля, и он пригрозил казнить Трибуле. Когда король успокоился, он решил пощадить жизнь Трибуле, если тот сможет придумать извинение более оскорбительное, чем то, что он только что сделал. Трибуле продолжал: «Мне очень жаль, Ваше Величество, что я не узнал вас. Я принял вас за королеву». Хотя ответ Трибуле был умным и даже более оскорбительным, он нарушил приказ, запрещавший кому-либо высмеивать королеву. Король решил утвердить казнь, но позволил выбрать, как он умрет. Когда на кону стояла его жизнь, Трибуле ответил: «Добрый сир, ради святого Нитуша и святого Пансара, покровителей безумия, я предпочитаю умереть от старости». Безмолвный король ничего не мог сделать, кроме как рассмеяться. Он отменил казнь и решил изгнать Трибуле. Маяк Тридангар в Исландии. В 10 километрах от южного побережья Исландии, недалеко от острова Вестманаэйр, Тридангар, что в переводе с исландского означает «три скалы»,
Эти скалы торчат из океана на высоту около 34 метров, и добраться до них можно только по воздуху или на лодке при хорошей погоде. Маяк был построен в 1939 году. Возведение такого сооружения на вершине скал в условиях сильных ветров и штормов стало настоящим техническим достижением. Рабочие использовали вертолеты и специальные техники альпинизма, чтобы закрепить материалы и построить маяк. Маяк помогает судам, проходящим через опасные воды у побережья Исландии, избегать рифов и скалистых островков. Из-за своего удаленного и опасного местоположения маяк часто называют одним из самых изолированных в мире. В условиях суровой природы Исландии маяк выглядит почти мистическим, стоящим на узкой скале посреди бушующих вод. Как и многие другие маяки, Тридангар теперь автоматизирован, и его посещают лишь для технического обслуживания. Постоянных смотрителей в маяке нет, что делает его еще более загадочным и отдаленным местом. Однажды Уинстон Черчилль собирался на радио для выступления перед народом. Заказал такси. Уже перед зданием радио спрашивает у таксиста, может ли тот подождать его полчаса, чтобы ехать обратно. Таксист, не узнав Черчилля, говорит, что не может подождать, так как сегодня выступает Черчилль, и он торопится домой, чтобы послушать его речь. Это понравилось Черчиллю, и он оплатил за проезд гораздо больше, чем было договорено. Таксист посмотрел на эти большие деньги, а потом на самого Черчилля и говорит: «Да пошел он со своей речью, я лучше вас подожду». Самая тяжелая распашная дверь в мире была изготовлена в США в 1979 году. Это огромная металлическая дверь толщиной 2,5 метра и весом 44 тонны, установленная в Ливерпульской национальной лаборатории Лоренса, где занимаются изучением ядерной физики. Несмотря на большой вес, ее может легко открыть один человек благодаря сложной системе поршней. Это один из редких документов, отражающих системный подход Брюса Ли к физической подготовке. Оригинальный список упражнений, составленный 27 мая 1965 года в Хак Кионг Gymnasium, Гонконг. В нем множество упражнений, включая приседания, жим лежа, сгибание рук, работу на запястье и пресс. Все с точными весами, подходами и повторениями. Несмотря на вес в 57 килограмм, Брюс Ли демонстрировал исключительную силу, выносливость и контроль. Результат дисциплины, методичности и философского подхода к тренировкам. Я боюсь того, кто тренировал один удар 10 тысяч раз. Брюс Ли. Это не просто фитнес-программа, это историческое свидетельство того, как формировалась легенда. Сила, выстроенная через структуру, повторение и внутреннюю цель. Несколько примеров урбанистического ада, в котором кому-то приходится жить. 4,4 миллиарда жителей, или около 56% населения Земли, живут в городах. Картина рисуется довольно печальная, но есть и забавные снимки. Верблюд пьет как пресную, так и соленую воду. Он даже может пить воду из мертвого моря, и с ним ничего не случится. Это происходит потому, что почки верблюда фильтруют воду. Они отделяют ее от соли и превращают в пресную питьевую. Верблюд также ест колючки, и они не причиняют вреда его желудку или кишечнику, потому что его слюна растворяет колючки. У верблюда 2 века. Одно тонкое и прозрачное, другое толстое и мясистое. Когда в пустыне начинается песчаная буря, он закрывает прозрачное веко, чтобы песок не попал в глаза. Верблюд также может менять температуру своего тела. Когда ему холодно, его температура повышается. Когда ему жарко, понижается. Качества, которыми обладает это прекрасное существо, впечатляют. У человека 5 чувств,
а у акулы их 7. Зрение, обоняние, слух, вкус, осязание, боковая линия и электрорецепция. Акулы обладают 360-градусным зрением и могут открывать рот до 180 градусов. Глаз акулы способен воспринимать вдвое больше кадров в секунду, чем глаз человека. Укус акулы может произвести давление до 6 тонн на квадратный сантиметр и является одним из самых сильных укусов в мире. Акулы используют электрорецепторные органы чувств, ампулы Лоренцини, чтобы находить своих жертв и ориентироваться в океане. В течение года у акул может вырастать до 6000 зубов. Если акула теряет или ломает зуб, то он восстанавливается меньше, чем за один день. Зубы у акул расположены рядами. 3 месяца без пищи может жить белая акула. Организм акул может вырабатывать специальные средства для регуляции солености воды. Для уменьшения сопротивления при движении в толще воды вся чешуя акулы, так сказать, смазывается специальным жировым секретом. С помощью рецепторов, ампул Лоренцини, акула способна улавливать изменения температуры воды до 0,001 доли градуса и может разогревать свою кровь интенсивной нагрузкой мышц во время движения до 11 градусов разницы с водой. В качестве компаса акулам служит электромагнитное поле Земли, изменения которого акулы определяют с помощью своих уникальных рецепторов – ампул Лоренцини. С помощью боковой линии, улавливающей все волновые колебания акватории, акула может сама создавать нужные ей колебания воды, обмахивая плавниками изучаемый предмет. С отраженных от него, так сказать, волн, акула может считывать почти всю требующуюся ей информацию о предмете. Вот почему акула обычно кружит вокруг потенциальной жертвы. Акулы умеют блокировать болевые импульсы, чтобы не чувствовать боли. Акула способна обнаружить запах крови, разведенной в морской воде, на расстоянии до 5 километров. Большая белая акула развивает скорость до 65 километров в час. Озеро Кызорен или Кызоринский провал – карстовое озеро, расположенное в границах района Каратай, в 70 километрах к северо-востоку от города Коньи, Турция. Провал имеет диаметр 228 метров и глубину 171 метр, из которых 145 метров заполнены водой. Уровень плато, на котором находится озеро, 1020 метров над уровнем моря. В 30 метрах от озера располагались руины караван-сарая Обрук-хан. Не так давно они были полностью реконструированы. Этот укрепленный фортпост на торговом пути построен еще в византийскую эпоху, около 1245-1250 годов, и продолжал действовать под властью Османской империи. Размеры здания свидетельствуют о его важности на шелковом пути. Пчелы признаны самыми важными существами на Земле. Пчелы – создания, которые приносят человеку немало пользы. Они дают нам мед, воск, прополис. Однако, как выяснили ученые, роль пчел в нашей жизни гораздо больше, чем мы могли представить. И если пчелы покинут нас, наша жизнь изменится до неузнаваемости. Международная некоммерческая экологическая организация наблюдателей Земли представила в Королевском географическом обществе Великобритании доклад, согласно которому наиболее значимыми для сохранения экосистемы планеты животными являются пчелы. Согласно докладу, тот факт, что многие виды пчел уже пропали с лица планеты, либо находятся в списке исчезающих видов, представляет собой опасность для всей Земли, в том числе для человечества. Согласно данным экологов, от 60 до 90% пищи, которую мы едим, мы получаем благодаря помощи насекомых-опылителей, и прежде всего пчел. Среди продуктов, которые мы не могли бы получать без их поддержки, фрукты, овощи, зерновые и орехи. Это означает, в частности, что по мере снижения численности пчел опасности будут подвергаться и другие виды, включая людей. Возникнет эффект домино, из-за которого их численность будет неуклонно снижаться. Что произойдет, если все пчелы вымрут? Можем рассмотреть это на примере миндальных деревьев. Чтобы на них появлялись орехи, миндаль нуждается в опылении.
Во многих странах миндальные скорлупки и шелуха используются в качестве корма для домашней скотины и кур. Без пчел не будет миндаля, а значит, не будет ни скотины, ни кур. А значит, людям достанется меньше мяса, молока и иных продуктов. И это лишь одна из пищевых экосистем, на которую повлияет сокращение или исчезновение пчелиной популяции. Не менее, а то и более значимой потерей станет исчезновение пчелиной индустрии, производства меда, воска, прополиса. Многие экологические группы уже сейчас призывают человечество позаботиться о благополучии пчел. Помимо естественных факторов, сокращающих их популяцию, таких как заболевания и межвидовые столкновения, на них негативно влияет использование инсектицидов, изменение климата, сокращение численности растений. Если человечество будет заботливее относиться к планете, пчелам будет проще выжить и возрасти в численности. Сохранение пчел важно для каждого жителя планеты. Пчелы – основные опылители. Они опыляют не только цветы, но и другие зеленые растения, а значит, дают нам возможность дышать. Позаботьтесь о них, призывают экологи. Перед нами грандиозное чудо природы – базальтовые колонны в Армении. На первый взгляд может показаться, что это руины древнего храма или творение мифических великанов. Но в действительности столь идеальные геометрические формы создала сама Земля. Миллионы лет назад здесь извергался поток раскаленной лавы. Остывая и постепенно сжимаясь, она раскололась на правильные многоугольные колонны, чаще всего шестигранные. Так возникло то, что сегодня называют симфонией камней. Природный ансамбль, поражающий своей гармонией и величием. Человек, стоящий у подножья этих стен, кажется крошечным по сравнению с могуществом природы. Это напоминание о том, что планета — величайший архитектор, создающий произведения, не уступающие самым смелым замыслам человечества. У рыси лапы настолько большие и пушистые, что они похожи на мягкие тапочки. Эта природная обувь выполняет сразу две важные функции. Тихая поступь. Лапы смягчают шаги, и рысь двигается почти бесшумно, словно тень среди деревьев. Зимняя адаптация. Широкие лапы распределяют вес животного так, что оно не проваливается в глубокие сугробы. Благодаря этому рысь остается незаметным хищником даже в самых суровых зимних условиях. Ньюфаундленды – настоящие спасатели на воде. Они сильные пловцы с врожденным инстинктом помогать людям, оказавшимся в беде. Эти псы могут прыгнуть в воду даже с вертолета или катера, дотянуть человека до берега и тем самым спасти ему жизнь. Благодаря своей силе и доброте они уже спасли тысячи людей по всему миру. Это амазонские рыбы Псевдоринолепис генибарбис, которых перуанцы называют карачама синкостилья, что значит «сом без ребер». У них действительно отсутствуют ребра ниже шестого позвонка. Карачамами в Амазонии называют представителей семейства кольчужных самов. Это крупное, больше 90 родов, семейство из отряда самообразных, распространенное почти повсюду в тропиках и субтропиках Южной и Центральной Америки. Кольчужные самы сплошь покрыты толстой броней из костных пластин, колючих и почти непробиваемых. Кольчужные самы в Амазонии очень многочисленны и живут в реках, старицах и озерах, предпочитая места, богатые гниющей древесиной и всякой разлагающейся органикой. Своим ртом-присоской они как наждаком соскребают слои гнилой древесины и водоросли и заодно засасывают насекомых и других беспозвоночных, которые в ней живут. Поскольку кислорода в таких водоемах мало, карачамы умеют дышать воздухом, заглатывая его, а в сухой сезон перемещаются туда, где больше воды. Многие кольчужные самы роют в берегах рек и озер норы, в которых они прячутся от хищников и мечут икру. Маленькие кольчужные самы живут в маленьких речках,
а в реках побольше живут уже серьезные карачамы, внушающие уважением всем перуанцам. Их называют карачама-мама, и они достигают метра в длину. Крупнейшая акула в истории – мегалодон. Об этой акуле многие слышали. Может, даже кто-то что-то о ней знает. Знания, полученные из фантастических фильмов, не в счет. Всего-то 3,5 миллиона лет назад такая акула плавала в морях по всему земному шару. Длина ее зубов составляла 15-18 сантиметров, и неудивительно, что описавший этот вид в далеком 1843 году американский естествоиспытатель Луи Агасис дал находке видовое название «мегалодон», то есть «большой зуб». К сожалению, ископаемый материал мегалодона сильно фрагментирован. Как и у большинства акул, его скелет состоял в основном из хряща, поэтому львиная доля находящихся в руках палеонтологов окаменелостей – это зубы с незначительной примесью позвонков. Из-за этого оценить его размеры довольно сложно, и в разное время мегалодон бывал то скромным хищником длиной около 10,5 метров, то монструозным сверхгигантом, выраставшим до 25 метров или даже больше. В настоящее время средняя оценка длины этого животного составляет 14-20 метров. Впрочем, вполне возможно, что за 20 миллионов лет существования мегалодона его длина менялась, причем не только во времени, но и географически, то есть разные популяции, живущие по всему Мировому океану, различались размером. В любом случае, не вызывает сомнений тот факт, что мегалодон – самая крупная из известных на сегодняшний день акул-макрохищников, питающихся крупной добычей – различными китами, сиренами, ластоногими, морскими черепахами. Несмотря на солидные габариты, мегалодон должен был быть довольно подвижным животным. В исследовании 2015 года среднюю скорость плавания 48-тонной акулы оценили примерно в 18 км в час. Что же привело этих гигантов к вымиранию? На этот счет существует несколько предположений. От изменений климата на границе плеоцена и плейстоцена отмечалось значительное похолодание океанов, сопровождавшееся падением уровня моря, что лишило мегалодона доступа к теплым мелководьям, до экологических причин, вроде снижения разнообразия китообразных в конце миоцена и конкуренции со стороны хищных млекопитающих. Будучи огромным хищником, мегалодон был чувствительнее к изобилию пищи, чем современная белая акула, так что даже незначительное сокращение пищевых ресурсов могло повлиять на этот вид катастрофическим образом. Священная грязь, живые маски, искусство Западной Африки. От знаменитых глинобитных мечетей Сахеля до расписных домов Тьебеля в Буркина-Фасо местная архитектура значит больше, чем просто укрытие. Это рассказ о земле, узорах и преемственности. Стиль суданской саванны с толстыми стенами и замысловатыми орнаментами отражает дух сообщества. Маски здесь не просто искусство. В обществах Пора и Санде они символизируют власть, правосудие и связь с духами. Каждая постройка и маска – живой архив, где духовное неотделимо от материального. В конце XIX века в Египет прибыла первая волна туристов, очарованных тайнами древнего мира. Большинство из этих первых посетителей были британцами. Они приезжали к Великой пирамиде Гизы не только для того, чтобы полюбоваться ее размерами и красотой, но и для того, что сегодня строго запрещено. Они поднимались на почти 121-метровое сооружение. Часто они делали это в изысканных викторианских нарядах. Некоторые даже устраивали небольшие чаепития на вершине 4500-летнего памятника. Это увлечение британцев и западных стран Египтом усилилось после открытия Суэцкого канала в 1869 году, значительно облегчившего путешествие в этот регион.
В том же году британский предприниматель Томас Кук начал предлагать организованные туры в Египет, способствуя превращению его в одно из первых крупных туристических направлений в мире. Интерес к древней истории Египта вновь возрос в 1920-х годах с открытием гробницы фараона Тутанхамона, что вновь вызвало волну египтомании, охватившую всю Европу. Когда Маяковский собрался ехать в Париж, Лиля Брик составила ему список подарков для себя. «Привези мне рейтузы розовые 3 пары, рейтузы черные 3 пары, чулки дорогие, иначе быстро порвутся, духи Рю де Лапе, пудра Юбигант и вообще много разных, бусы, если еще в моде, зеленые, платье пестрое, красивое, из креп-жоржета и еще одно – можно с большим вырезом для встречи Нового года. Очень хочется автомобильчик. Привези, пожалуйста. Мы много думали о том, какой, и решили лучше всех Фордик. 1. Он для наших дорог лучше всего. 2. Для него легче всего доставать запасные части. 3. Он не шикарный, а рабочий. 4. Им легче всего управлять, а я хочу обязательно управлять сама. Только купи непременно Ford последнего выпуска на усиленных покрышках-баллонах с полным комплектом всех инструментов и, возможно, большим комплектом запасных частей. Связь сквозь время. Калязинский радиотелескоп «Наследие космических мечтаний». Радиотелескоп КТ-64 в Калязине, построенный в Советском Союзе для связи с космическими аппаратами, отправленными на Венеру и Марс, стал символом амбициозных космических планов. Его строительство началось в 1974 году, а официально был введен в эксплуатацию в 1992 году. Несмотря на пожар в 2010 году, который повредил оборудование и главную антенну, телескоп был восстановлен через 2 года благодаря Федеральной космической программе. Хотя пилотируемые миссии к Венере и Марсу так и не состоялись, КТ-64 остается на службе, продолжая свою работу в космических исследованиях. Эйнштейн, который считается одним из самых умных людей, когда-либо живших, сказал: «Если с лица Земли исчезнут пчелы, человечеству останется 4 года. Не будет пчел, не будет опыления, не будет растений, не будет животных, не будет человека». До 75% мирового продовольствия производится сегодня благодаря пчелам. Самыми важными животными, которые помогают сохранить экосистему Земли, являются пчелы. Одна пчела за свою жизнь приносит 5 граммов меда. Чтобы получилась ложечка меда, 200 пчел трудятся над его сбором в течение полного рабочего дня. Им нужно собрать с цветков и принести в улей 60 граммов нектара. 200 пчел весят немного, всего 20 граммов. Пчелы живут от нескольких недель до месяцев, за исключением матки. Именно она играет важную роль в пчелиной семье, поскольку воспроизводит потомство. Такая короткая продолжительность жизни пчел обусловлена тяжелым трудом, который ведет рабочая пчелка, добывая нектар. В 1937 году советские авиаторы совершили первый в истории беспосадочный перелет из СССР в США по маршруту Москва, Северный полюс, Ванкувер. Его длительность составила 63 часа 16 минут. Так называемый носохобот сайгаков охлаждает вдыхаемый воздух в жару и согревает в мороз, благодаря чему эти антилопы спокойно переносят температуры от плюс 55 градусов по Цельсию до минус 45 градусов по Цельсию. В 1980 году IBM представила первый жесткий диск объемом более 1 гигабайта IBM 3380, который вмещал 2,5 гигабайта данных и был размером примерно с холодильник. Анатомически
Копыто – это очень сильно разросшийся ноготь. В китайском городе Чунцин находится самая глубокая станция метро в мире Хуньян-Цун, 116 метров, и самая высоко расположенная станция метро Хуалонджао, плюс 48 метров. В Древнем Риме девушек легкого поведения называли волчицами, лупа, а публичные дома – волчарнями, лупанариями. В 1920-х годах аферист Виктор Люстик, выдавая себя за государственного чиновника, дважды продал Эйфелеву башню на металлолом с помощью поддельных документов и оба раза скрылся с деньгами. Европейский Союз заказал, а затем намеренно скрыл результаты 300-страничного исследования, в ходе которого выяснилось, что пиратство не влияет на продажи цифрового контента. Самая распространенная женская работа в США – уход за больными. Фу Хао, 1260-1192 года до нашей эры, была женщиной военным генералом в Древнем Китае. Она использовала свое положение одной из 64 жен короля Удина, чтобы сделать военную карьеру и возглавить несколько победоносных кампаний. Фрэнсис Форд Коппола вложил более $100 миллионов собственных средств в свой фильм «Мегаполис». Однако его кассовые сборы составили всего $14,4 миллиона. Утконосы охотятся при помощи электрорецепторов, ныряя и улавливая электрические импульсы от движения креветок и головастиков в воде. Фердинанд Магеллан на самом деле не успел завершить свое кругосветное путешествие, поскольку был убит на Филиппинах. Экспедицию завершила команда из 18 выживших моряков под руководством Хуана Себастьяна Элькано. Так называемые лайки вызывают всплеск дофамина, что в свою очередь способствует развитию зависимости и вынуждает людей заходить в соцсети вновь и вновь. Большую часть времени ближе всего к Земле находится Меркурий, а не Венера. Самая крупная морская катастрофа в истории произошла в 255 году до нашей эры, когда шторм потопил почти 700 римских кораблей, 384 боевых и 300 транспортных, неподалеку от Сицилии. Погибло 100 тысяч человек. Когда Мана Ашеда играла юную Мако в «Тихоокеанском рубеже», у режиссера Гильермо дель Торо, он разрешил ей называть себя Тоторо-сан, потому что девочка не могла выговорить его имя. Человеческое сердце может долго жить вне организма, если созданы необходимые условия – стабильная температура, снабжение кислородом и питательными веществами и так далее. 30 июля 1916 года грузовой вагон, загруженный взрывчаткой, взорвался на складе боеприпасов в гавани Нью-Йорка. Взрыв был зафиксирован как землетрясение магнитудой 5,5 и ощущался в Филадельфии, в 90 милях от места происшествия. По закону, в общественном туалете Пекина должно быть не более 2 мух. Зоя Рот, известная по интернет-мему «Девочка-катастрофа», продала культовое изображение себя, смотрящей в камеру на фоне горящего дома, коллекционеру, заработав более $480 тысяч США. Скорость самого сильного зафиксированного порыва ветра на Земле – 475 км в час. Левис рекомендует стирать джинсы после каждых 10 надеваний.
Хенегуя сальминикола, 8-миллиметровый рыбный паразит, единственное известное животное, которому для жизни не нужен кислород. Орсону Уэллсу было всего 25 лет, когда он написал сценарий, срежиссировал и сыграл главную роль в фильме «Гражданин Кейн», который сегодня считается одним из величайших фильмов всех времен. Пространство между ноздрями называется колумелла. Терренс Кроуфорд, непобежденный профессиональный боксер, завершивший карьеру в 2025 году, за 17 лет ни разу не был отправлен в нокдаун и не потерпел ни одного поражения. В своем дебютном фильме «Геркулес в Нью-Йорке» 1970 год Арнольд Шварценеггер был представлен как Арнольд Стронг, Арнольд Сильный. Первым коммерческим товаром, с которого был отсканирован штрих-код, стала упаковка жевательной резинки Wrigley's Juicy Fruit. Это произошло 26 июня 1974 года в супермаркете «Марш» в Трое, штат Огайо, США. По сюжету фильма «Девчата» главной героине Тоси всего 18 лет, но исполняющей ее роль Надежде Румянцевой на тот момент было уже 30. Фильтр для воды Life Straw позволяет пить воду прямо из загрязненного источника. Компактный и простой в использовании, он очищает воду с помощью микроскопических пор, задерживающих бактерии и микропластик. Заявленный ресурс фильтра до 4000 литров. Этого хватает одному человеку примерно на 3 года. Когда принц Чарльз сделал предложение леди Диане Спенсер, она расхохоталась, поскольку решила, что это шутка. Стекло можно перерабатывать бесконечное количество раз без потери качества. В парижских катакомбах, подземных тоннелях, расположенных под Парижем, покоится около 6 миллионов скелетов. В 1783 году первые живые существа, успешно поднявшиеся в воздух на воздушном шаре, овца, утка и петух, были запущены перед Луи XVI и Марией Антуанеттой в Версале. Они преодолели полет длиной около 3 километров примерно за 8 минут и благополучно приземлились. Люди, перенесшие тяжелую психологическую травму, например, утрату близкого человека, зачастую после этого становятся сильнее и увереннее. В психологии это явление называется посттравматический рост. В 2013 году книга рекордов Гиннесса попала в Книгу рекордов Гиннесса как самая продаваемая книга, защищенная авторским правом в истории. Мемориал Титаника в Вашингтоне посвящен мужчинам, которые во время катастрофы 1912 года отказались от мест в спасательных шлюпках, предоставив их женщинам и детям. Из 531 женщины и ребенка, находившихся на борту, удалось спасти около 70%, тогда как среди мужчин выжили лишь около 20%. Во время Великой Французской революции во Франции ввели десятичное время. Сутки в этой системе делились на 10 часов, а каждый час на 100 минут, каждая из которых, в свою очередь, делилась на 100 секунд. Система продержалась всего 2 года. В 1898 году Никола Тесла заставил толпу людей поверить, что они могут управлять лодкой, выкрикивая команды. На самом деле, все манипуляции с лодкой производились при помощи радиоуправления. Суперклей или цианоакрилатный клей применяется в медицине для закрытия ран без швов. Во время войны во Вьетнаме его использовали для быстрой остановки кровотечения. Кроме того, скалолазы и музыканты
применяют его для защиты кончиков пальцев. Казино имеет право выгнать вас, если вы выигрываете слишком много, даже если вы не жульничаете и не делаете ничего запрещенного. В 1979 году американский спутник зафиксировал двойную вспышку света в районе Индийского океана. Ученые считают, что она была вызвана ядерным взрывом, однако ни одна страна официально не заявляла о проведении испытаний. Предполагается, что это мог быть секретный ядерный тест Южной Африки и Израиля. Событие получило название «Инцидент Вела» по имени спутника Вела 6911. Существует очень редкая генетическая мутация, при которой человек не способен чувствовать боль, страх и тревогу. Сейчас вы видите карту, по которой планировали атомную бомбардировку Хиросимы. У рыб из рода крокодиловых белокровок нет красных кровяных телец. Это единственный известный род позвоночных с прозрачной, бесцветной кровью. А еще у них длинные морды, как у крокодилов. Максимальная скорость падающей капли дождя – 32 км в час. Самый быстро движущийся объект, созданный людьми, космический аппарат Parker Solar Probe, скорость которого в мае 2021 года достигла 150 км в секунду, и это всего 0,05% скорости света. Всего через несколько дней после гибели «Титаника» одна из выживших, актриса Дороти Гибсон, снялась в немом короткометражном фильме «Спасенные с Титаника». Причем была в том же платье, что и в ночь крушения. Существует вид бильярда, столы для которого не имеют луз – карамболь. Урчащий звук, который издает ваш живот, называется барбаригмус. Голуби способны разгоняться до 100 км в час за 2 секунды. В 1637 году кардинал Ришелье приказал закруглить все кинжалы, использовавшиеся за едой. По одной из версий, он боялся покушения, по другой хотел отучить гостей от ковыряния в зубах. Так появился столовый нож. В 2013 году Миланский суд приговорил бездомного мужчину к домашнему аресту. Каждую ночь полиция приходила к его спальному мешку, чтобы проверить, на месте ли арестованный. Первый портрет, созданный с помощью искусственного интеллекта и проданный на аукционе, портрет Эдмона де Белами. В 2018 году он был продан более чем за $432 тысячи. Некоторые пауки, например, крестовики, ежедневно поедают нити своей паутины в тех местах, где требуется ремонт, и таким образом восполняют часть запаса требуемых белков, чтобы плести новые нити. Где-то посреди Тихого океана есть острова разочарования, названные так в 1765 году британским исследователем Джоном Байроном, обнаружившим, что туземцы относятся к нему враждебно. Исполнительницы главных партий в балете могут износить 2-3 пары пуантов за одно выступление. В 1890-х годах британский промышленник Эдвард Уоткин начал строить в Лондоне башню, которая должна была затмить славу Эйфелевой. Но денег у него хватило только на первый этаж. В 1907 году построенный огрызок башни взорвали.
Во время съемок фильма «Аватар. Путь воды» Кейт Уинслет установила рекорд Гиннесса по задержке дыхания под водой среди исполнителей главных ролей на экране – 7 минут 15 секунд, превзойдя предыдущий рекорд Тома Круза в 6 минут. Картечница Гатлинга, одно из первых автоматических орудий, была изобретена с гуманитарной целью. Ее создатель, Ричард Гатлинг, считал, что скорострельное оружие поможет сократить число солдат на поле боя и таким образом спасет жизни. В 1974 году Северная Корея импортировала из Швеции 1000 седанов Volvo, а также заводское оборудование, общей стоимостью $70 миллионов, но так и не заплатила за них. Некоторые люди рождаются с 2 аппендиксами. Археадия – семейство пауков, питающихся исключительно другими пауками, за что их прозвали убийцами пауков. А другое их прозвище – пауки-пеликаны, происходит от того, что у этих пауков есть шея, изогнутая на манер пеликаньей. Южный Судан получил независимость от Судана в 2011 году, что делает его наиболее молодым международно признанным государством в мире. Эволюция человека продолжается. У эмбриона в руке формируется срединная артерия, которая обычно исчезает до рождения. Однако, если в конце XIX века она сохранялась у 10% взрослых, то сегодня уже у 35%. Возможно, из-за потребности в лучшем кровоснабжении руки и большей подвижности пальцев. Мозг не чувствует боли. При проведении большинства операций на открытом мозге пациент остается в сознании. Только так хирурги могут быть уверены, что когнитивные функции не страдают. Перед вмешательством в мозг не вводят анестезию. Она ему не нужна. Второе слово в названии растущего в Англии растения Carpatio sorbus admonitor переводится с латыни как «предупреждающий», но связано не с опасностью, а с местом находки. Первый образец обнаружили в парковочном кармане шоссе в Девоне у знака «No Parking». С 1497 года протоколы заседаний британского парламента и принятые законы хранятся в основном на свитках настоящего пергамента из шкур телят. Бумага разрешена только с 2017 года. Первый современный кроссворд создал американский журналист Артур Уин. Он был опубликован 21 декабря 1913 года в воскресном выпуске газеты New York World. Всего 7 минут использования нельзяграмма достаточно, чтобы испортить пользователю настроение, было установлено в ходе одного из экспериментов. США и СССР имели прямое боевое столкновение во Второй мировой войне. 7 ноября 1944 года над Нишем, Югославия, американские самолеты по ошибке атаковали советскую колонну. Погибли 34 человека, включая генерал-лейтенанта Григория Котова. В ответ советские летчики сбили несколько американских самолетов. Инцидент был признан ошибкой и не получил публичной огласки. 2500 лет назад царь Ксеркс возвел переправу через пролив Геллеспонд, Дарданеллы. Однако буря ее смела. В ответ Ксеркс велел наказать пролив. Море получило 300 ударов бичом. Люди Гереро в Намибии видели различия между зеленым и синим, однако использовали для обоих одно название, полагая, что давать разным оттенкам одного цвета разные имена было бы нелепо.
На улицах средневекового Парижа было столько фекалий, что некоторые из них получили название, происходящее от французского слова «мерд» – фекалии. Рю Мердо, Рю Мердле, Рю Мердусон, Рю де Мердон и Рю Мердьер. Во время Второй мировой войны американцы планировали перекрасить гору Фудзи в черный цвет, чтобы напакостить японцам, но потом от этой идеи отказались. Когда паук плетет паутину, его ноги работают автономно, без участия мозга, самостоятельно считывая окружающую среду. В немецкой письменности есть уникальная буква «СZ», используемая только в немецком языке. Она передает глухой звук «С». Семья Фордов из США более 140 лет сохраняет и передает из поколения в поколение фруктовый кекс, испеченный Фиделией Форд в 1878 году. Царь-колокол, гигантский колокол весом более 200 тонн, отлитый по приказу императрицы Анны Иоанновны в память об ее царствовании, никогда не использовался по назначению. Генаро Перес Вильямиль – испанский живописец романтизма, мастер архитектурного пейзажа. Его картина «Вид интерьера собора» передает величие готического храма, арки, свет сквозь витражи и ощущение бесконечности. Художник соединяет точность деталей с поэтической экспрессией, превращая собор в символ вечности, а человека в малую часть этого мира. Произведение хранится в галерее Кайлюс, Мадрид. В бескрайних ледяных просторах Аляски фотограф Крис Лукенбах сумел поймать удивительный момент. Белый горностай, словно оживший снежок, весело скакал по замерзшей глади. Его пушистый зимний мех почти полностью растворяется в пейзаже, превращая зверька в призрачную тень среди холодных сугробов. Летом этот ловкач щеголяет в бурой шубке, а с приходом зимы облачается в белоснежный наряд. Такая перемена не просто прихоть природы. Она помогает горностаю становиться одновременно незаметной жертвой и невидимым охотником. Сельдяной король. Его прозвали рыбой конца света не из-за яда, клыков или свирепости, а потому что он просто возникает. Словно призрак, сотканный из света и ужаса, он безмолвно всплывает из чернильных глубин океана, заставляя мир затаить дыхание. Легенды гласят, что сельдяной король – вестник катастроф, цунами, землетрясений, наводнений и гибели тысяч. Знакомьтесь, это он, морской монарх. Сельдяной король или ремнетел – существо от одного вида, которого кровь стынет в жилах. Этот гигант достигает 11 метров в длину, высота четырехэтажного дома. Самая длинная костистая рыба на планете. Его серебристое тело, лишенное чешуи, скользит в воде подобно сияющему клинку. Кроваво-красные плавники и пылающий гребень на спине придают ему поистине королевский вид. Кстати, к селедке он никакого отношения не имеет. Название прилипло из-за редких встреч рядом с косяками сельди, где его посчитали предводителем. На деле ремнетелы – представители отряда опахообразных. Живет этот властелин в сумеречной зоне Атлантического и Тихого океанов, на глубинах от 200 до 1000 метров. Там, в царстве холода, мрака и чудовищного давления, он парит с достоинством. Плавать, как обычные рыбы, он не умеет. Его крошечные плавники не способны толкать гигантское тело. Вместо этого король, так сказать, стоит в воде вертикально, мордой вверх, хвостом вниз, стабилизируя себя легкими движениями. Сельдяной король – игрушка стихии. Штормы, течения или болезни выталкивают его на поверхность, где он и становится вестником бед. Выброшенное на берег тело гиганта потрясает воображение, подпитывая мифы о его зловещей роли.
Но ученые развенчивают легенды. Короли не предсказывают катастрофы, а становятся их жертвами. Их выбрасывает на берег во время бурь, а люди потом связывают это с бедами. В обычной жизни ремнителы равнодушны к суете человечества. Они величественно зависают в толще воды, питаясь крилем и мелкой добычей, которую фильтруют, не утруждая себя погоней. Активная охота не их удел, ведь двигаться целенаправленно они почти не способны. Как же они находят друг друга в кромешной тьме? Ученые выяснили, что в их коже есть фотофоры, клетки, меняющие яркость окраски. Вероятно, это помогает им, так сказать, переговариваться и находить партнеров. Размножение у королей простое. Икру отметали, и все, потомство предоставлено само себе. Мальки появляются через 3-4 недели уже похожими на миниатюрных монархов. И, несмотря на свою кажущуюся уязвимость, живут эти гиганты до 25 лет. Сельгиной король – загадка океана, символ его тайн и величия. Не пророк бед, а лишь молчаливый странник глубин, чья жизнь – это баланс между грацией и беспомощностью. Завтрак – это обман. Вас заставили в него поверить. Утренний прием пищи не самый важный, он просто выгодный для компаний, которым нужно продавать хлопья, тосты, бекон, апельсиновый сок и йогурты. То, что вы едите утром – результат маркетинговых кампаний. Но кто нас заставил завтракать? До XIX века люди ели, когда хотели. В Европе крестьяне могли пропускать утреннюю еду, а аристократы устраивали первый прием пищи ближе к полудню. В России многие ограничивались куском хлеба или ели около 11 утра, когда уже работали. Не было четкого понятия завтрака, был просто прием пищи, когда удобно. Но все изменилось с появлением промышленной еды. В XIX веке доктор Джон Келлог, верующий в аскетизм, придумал хлопья как способ сдерживать человеческие плотские желания. Его компания начала продавать их как легкий и полезный завтрак. Позже маркетологи убедили всех, что завтрак нужен, и, конечно, только из их продукции. В 1920-х годах американцы ели мало мяса утром, продажи бекона падали. Тогда мясные компании наняли Эдварда Бернейса, гениального манипулятора, который умел менять общественное мнение. Бернейс провел опрос среди 5000 врачей и получил нужный ответ – плотный завтрак полезен. После этого он развернул кампанию, убеждая американцев, что яйца с беконом – идеальный утренний рацион. Врачи, так сказать, подтверждали, газеты писали, люди верили. Продажи бекона взлетели. Завтрак – многомиллиардная индустрия. Производители йогуртов, гранолы, каш и соков продолжают рассказывать, что без их продуктов утро будет неправильным. Есть или не есть утром – ваш выбор. Если вы не голодны, вам не нужен завтрак. Если вам удобнее есть позже, это нормально. Ваше тело знает лучше, чем реклама. Представьте, вы теряете палец, а через пару недель он отрастает заново, без шрамов, без операций, как будто ничего и не было. Звучит как фантастический день в далеком будущем. Для человека – да, а для аксолотля это обычный вторник. Он может не только отращивать конечности, но и восстанавливать сердце, позвоночник и даже мозг. И не он один. В природе немало подобных организмов. Ящерицы, саламандры, морские звезды, гидры – все они мастера регенерации. Почему же человек не умеет так же? Ведь у нас в ДНК есть механизмы регенерации, но они спят и работают только пока мы в виде эмбрионов. Эволюция пошла другим путем. Вместо суперспособности к восстановлению мы получили мощный иммунитет, теплокровность и сложную биологию. У нас вместо регенерации рубцевание тканей. Ирония в том, что наш иммунитет, защищая нас от бактерий и вирусов, мешает полноценной регенерации. Что ж, человек может отчасти компенсировать нехватку регенерации за счет науки, и регенеративная медицина бурно развивается. Гриб-ушкоед. Лесной обжора, без которого леса бы погибли. Это крайне интересный персонаж, без которого хвойные леса погибли бы в собственном мусоре. По стилю жизни
Ушкоед, по-научному Аурискальпиум вульгаре, сильно отличается от своих собратьев. Он не лезет на стволы, не претендует на трухлявые пни, его дом и столовая – это упавшая сосновая шишка. В ходе эволюции гриб ушкоед нашел себе идеальную нишу. Он отказался от конкуренции с другими видами, научившись жить и питаться тем, от чего все другие грибы гибнут. Другие грибы держатся от шишек подальше, так как в них присутствуют в большом количестве смолы и антигрибковые вещества. Ушкоед же разбирает смолистую броню шишек специальными ферментами, которые выработались у него в ходе эволюции. Гриб за сезон съедает шишку, при этом не трогает семечки, не мешая им прорастать. Шишку он разлагает, часть съедает, а часть уходит в почву в виде удобрения. Фактически, этот грибок помогает семенам, очищая их от шишки и высвобождая питательные вещества в почву. Без этих грибов шишки бы копились в лесах в огромном количестве, замусоривая территорию. Да и деревьям прорастать было бы трудно. И еще очень важный момент, который делает этого мелкого трудягу таким полезным для леса, он резко снижает пожароопасность. Представляете, что бы творилось в лесу, заполненным шишками, просушенными летом? Риски лесных пожаров выросли бы в десятки раз, а ушкоед все это убирает. Его зубчики – тоже интересная адаптация. Спороносная поверхность гриба покрыта тысячами крошечных выростов длиной всего 1-3 мм. Каждый зубчик, по сути, представляет собой миниатюрную споровую фабрику. Так ему удается использовать максимально эффективно свою поверхность, чтобы производить споры на своем относительно маленьком тельце. В отличие от большинства грибов, он целиком полагается только на разбрасывание спор, поэтому и возникла такая хитрая адаптация. На высоте свыше 5000 метров в окрестностях Эвереста фотографу Китии Павловски посчастливилось заснять редчайшего хищника – снежного барса. Этих таинственных призраков гор увидеть невероятно сложно. Они мастерски сливаются с камнями и снегом, оставаясь невидимыми для человеческого глаза. Один удачный кадр словно подарок судьбы, ведь за всю жизнь далеко не каждому удается встретить этого величественного зверя. Настоящее сокровище Гималаев. В советских детских садах малышей укладывали спать на улице, даже в сильный мороз. По мнению советских медиков, сон на свежем воздухе в зимнее время способствовал улучшению аппетита, насыщению организма кислородом, укреплению иммунитета и повышению сопротивляемости вирусным инфекциям. На морозном воздухе дети засыпали практически сразу, и воспитателям не приходилось тратить много времени на их укладывание. Малышей тщательно укутывали, используя специальные спальники из овечьей шкуры, которые надежно защищали их от холода и обеспечивали доступ свежего воздуха. Единственным минусом сна на улице можно считать то, что родителям потом было довольно сложно уложить малышей спать в комнате. Клинт Иствуд в свои 95 лет не знает, что делать с накопленным за долгую жизнь богатством. Его состояние оценивается в $375 миллионов. Как потратить такую огромную сумму, когда тебе, если честно, уже ничего не хочется? Например, актер и продюсер владеет одними из самых роскошных отелей в мире. Ему принадлежит вилла в Калифорнии за $8 миллионов, ранчо в городе Кармеле, тоже Калифорния, за $11 миллионов и поместье в Беверли-Хиллз за $12 миллионов. Ему также принадлежат часы Rolex стоимостью $800 тысяч, классическая скульптура стоимостью $2 миллиона и картина Пикассо стоимостью $5 миллионов и так далее и тому подобное. Но все это его больше не интересует. Единственное желание звезды Голливуда – отдавать. Он уже пожертвовал $28 миллионов на помощь ветеранам. Он покрыл медицинские расходы 80 детей, больных раком, и теперь планирует выделить оставшиеся миллионы на улучшение жизни самых нуждающихся.
Между прочим, у Клинта 8 своих детей. Самому старшему сыну уже за 70. Почему он не отдаст деньги им? По его мнению, всего нужно добиваться упорным трудом, и дармовые деньги только портят младшее поколение. Индейцы жили на территории Америки, но белые колонисты их уничтожили. В это число входят не только англосаксы, но и испанцы с португальцами. Эти потери происходили на протяжении 400 лет. Однако в США индейцы подвергались целенаправленному уничтожению, а в других странах больше страдали от болезней и эксплуатации. На фото «Последняя из могикан. Индейская девушка. 1960-е». Примерно 600 лет назад в Европе большую популярность завоевали кровати-кабинеты. Эти уютные деревянные сооружения не только дарили комфортный сон, но и становились камерным миром внутри дома. Они удерживали тепло тела, согревая в холод, и надежно скрывали от посторонних глаз. В эпоху, когда личное пространство было роскошью, такая кровать превращалась в тихую крепость, островок приватности и безопасности. Она была не просто мебелью, а настоящим убежищем, местом, где можно было укрыться от шума и суеты средневекового быта. Мужчина случайно обнаружил старую фотографию своей жены и заметил на заднем плане знакомую фигуру. Приглядевшись внимательнее, он с удивлением понял, что этот человек – он сам, запечатленный на снимке задолго до их знакомства. Эта неожиданная находка стала настоящим открытием и поводом для воспоминаний. После свадьбы в 2012 году супруги решили вновь посетить то самое место, где, как оказалось, их пути пересеклись впервые. Они сделали совместное фото, символизирующее начало их истории любви, которая началась задолго до официальной встречи. Самая рискованная фотосессия 2015 года развернулась на легендарной вершине Маттерхорн. Швейцарский фотограф Роберт Бош ради идеального кадра работал на отвесных утесах и под ледяным ветром заснеженных Альп. Повод был особенный – 150 лет с момента первого восхождения Эдварда Уимпера и его команды на эту опасную гору. Производитель альпинистского снаряжения «Мамут» решил отметить дату зрелищно. Сотни альпинистов поднялись по хребту Хёрнли, зажгли ярко-красные огни и выстроили светящуюся нить маршрута, повторив путь первопроходцев. На фоне темного неба и вечных снегов этот огненный след стал символом человеческой отваги и стремления покорять невозможное. После гибели Юрия Алексеевича Валентина Ивановна больше не выходила замуж и не давала никаких интервью. Ее дочери выросли, а потом и внуки, и ей даже посчастливилось увидеть правнука. Каждое утро, глядя из окна своей квартиры в Звездном, она наблюдала за уходящим мужем. В нескольких метрах от окна стоит памятник Юрию Гагарину, сжимающему в руке ромашку. Затем она кормила попугая Лору, которого когда-то, полвека назад, ей подарил муж. Она продолжала ждать. Год за годом, день за днем, 50 лет. И любила своего Юру так же сильно, как и в далеком 1957 году, когда сказала ему «всегда вместе». Колокола, или пампасная кошка, одна из самых редких и малоизученных диких кошек Южной Америки. Эти кошки обитают главным образом в Чили, а также в некоторых других районах Анд, на равнинах, в кустарниковых зонах и редколесьях. Несмотря на название «пампасная», встречаются они не только в пампасах, но и в горных районах на высоте до 5000 метров. Колокола – одиночные и крайне скрытные животные. Они ведут ночной образ жизни и избегают контактов с человеком,
поэтому их почти невозможно встретить в дикой природе. Из-за этого данных об их численности, размножении и повадках крайне мало, и даже оценки численности сильно разнятся. МСОП относит вид к категории, близкий к уязвимому положению, так как среда обитания сокращается из-за сельского хозяйства и урбанизации. В 1922 году в Университете Торонто ученые отправились в больничную палату к диабетическим детям, большинство из которых были в коме и умирали от диабетического кетоацидоза. Этот факт известен как один из самых невероятных моментов медицины. Представьте себе комнату, полную родителей, сидящих у кровати в ожидании неизбежной смерти их ребенка. Ученые переходили от кровати к кровати и вводили детям новый очищенный экстракт – инсулин. Когда они начали вводить новое вещество последнему коматозному ребенку, первый ребенок начал пробуждаться. Затем один за другим все дети стали оживать после диабетической комы. Комната смерти и мрака стала местом радости и надежды. Спасибо, доктор Бантинг и доктор Бест. Самая длинная дорога в мире, которую можно пройти пешком, простирается примерно на 22 тысячи километров и ведет от Кейптауна, Южная Африка, до Магадана, Россия. Этот путь проходит через Африку, Ближний Восток и Азию, охватывая разнообразные ландшафты и климатические зоны. Этот маршрут считается самым длинным непрерывным пешеходным путем, который не требует пересечения океанов или крупных водоемов. Если кто-то решится пройти его целиком, это займет несколько лет и потребуется огромное количество физических и моральных сил. Эти фотографии не генерации и не фотошоп. Так выглядит с разных ракурсов статуя богини Каннон в Сендае, Япония. Ее высота 100 метров, а внутри статуи расположен буддийский храм с панорамным видом на Сендай, а вход выполнен в виде пасти дракона. Каннон – богиня милосердия в японской мифологии. Кстати, по легендам, она умеет перевоплощаться, в том числе в кошку. Именно из легенды про кошку родились те самые талисманы, котики, которые машут лапкой. А еще в ее честь названа компания Canon. Где-то на этих фотографиях спрятались снежные барсы. Вы сможете их найти? Давным-давно я считал, что снежный барс не так уж и хорошо маскируется. Нет, может, для копытных они и мастера маскировки, но у нас-то зрение получше будет. Тем более, что это пятнисто-контрастная кошка весом до 40 кило. Ну куда такое чудо спрячешь? Потом я увидел фотографии вроде этих и мысленно извинился перед ирбисами. Был неправ, каюсь. Итальянский художник Джузеппе Пенноне в 1968 году установил свою уникальную скульптуру в центре города Нэшер, Даллас, США. Слепок для работы он сделал со своей собственной руки и прикрепил его к молодому саженцу. С годами дерево росло, утолщалось и словно врастало в скульптуру, создавая потрясающий эффект, будто рука художника бережно сжимает ствол. Сам Пенноне писал в 1968 году: «Я чувствовал, как дышит лес, слышал медленный, но неумолимый рост деревьев. Я слил свое дыхание с этим зеленым миром вокруг меня. Я чувствовал энергию дерева под моей рукой». И по сей день скульптура и дерево продолжают существовать как единое целое, напоминая о связи человека с природой и ее неостановимом движении. Ученые из университета Эмори доказали, что собаки любят своих хозяев больше, чем еду. В исследовании с использованием МРТ у 13 из 15 собак активность мозга при похвале от хозяина была равна или выше, чем при получении лакомства.
Это подтвердилось и в эксперименте. В 80-90% случаев собаки выбирали хозяина вместо еды. Результаты опровергают старую теорию о машинах Павлова и показывают, что собаки ценят человеческий контакт сам по себе. Их мозг устроен так, что дружба с человеком является внутренне значимой и приносит им настоящее удовольствие. Арктические зайцы – мастера маскировки. Их густой белоснежный мех не только сохраняет тепло в условиях экстремального холода, но и делает их практически неразличимыми среди сугробов и снежных равнин. Зимой они напоминают пушистые снежные комки, сбиваясь в группы и прячась от хищников. Мех этих животных меняет цвет в зависимости от сезона. Летом он становится серым или коричневым, чтобы сливаться с каменистым тундровым пейзажем. Арктические зайцы могут развивать скорость до 60 км в час, спасаясь от лисиц, волков и пернатых охотников. Археологические чудеса – это дыхание истории, воплощенное в камне, металле и песке. Их создали руки древних мастеров, чтобы бросить вызов времени. Но века, войны и равнодушие человечества оставили на них свои следы. Пирамиды Гизы, Египет. Когда-то они ослепляли белизной известняковых плит, сверкающих под солнцем. Сегодня это строгие и величественные силуэты, напоминания о вечности и тайнах, которые еще предстоит разгадать. Колосс Родосский, Греция. Гелиос, стоящий у входа в гавань, встречал корабли своей железной поступью. Сейчас там лишь ветер и морская пена, несущие память о славе, канувшей в лету. Пальмира, Сирия. Дворцы и храмы древнего города поражали роскошью и гармонией форм. Теперь ее руины словно скорбят о хрупкости красоты перед лицом времени и человеческой жесткости. Висячие сады Семирамиды, Ирак. Может, это миф, может, реальность, но сама идея висящих над землей террас, утопающих в зелени и цветах, до сих пор зовет нас в мечту о потерянном рае. Мавзолей в Галикарнасе, Турция. Однажды его мрамор сиял под солнцем, украшаемый гениями античной скульптуры. Теперь от него осталась лишь тень, но даже она говорит о величии ушедшей эпохи. Александрия, Египет. Здесь горела библиотека, и свет ее знаний был утрачен. Сегодня город живет и дышит, но древние стены помнят времена, когда он был сердцем античного мира. Эфес, Турция. Храм Артемиды больше не возвышается над горизонтом, но его руины все так же шепчут истории о величии богини и людях, которые верили в ее силу. Лептис Магна, Ливия. Забытый город в песках, римская жемчужина пустыни, где каждый камень хранит эхо форумов, базаров и императорских амбиций. Хатра, Ирак. Когда-то центр торговли и веры, ее стены стояли неприступными. Теперь это лишь разрозненные фрагменты, но даже они рассказывают о былой мощи. Эти места – напоминание о том, что ничто не вечно, но в их молчании есть и утешение. Человеческий гений переживает века, вдохновляя нас искать, творить и помнить. Бурма или бурманская короткошерстная кошка. Порода, которую отличает мускулистое, крепкое тело, короткая блестящая шерсть, большие округлые глаза. Бурмы ласковы, игривы, привязаны к человеку, терпимы к соседству с другими кошками, а также с собаками. Точное происхождение и возраст породы неизвестно. Отсчет истории породы в Европе и США ведется с 1930 года, когда заводчик сиамских кошек Джозеф Томпсон получил в подарок кота шоколадного окраса, привезенного с западного побережья Бирмы.
Кот по кличке Вонг Мау заинтересовал Томпсона, и он решил использовать его в разведении, скрестив с сиамской кошкой, имеющей темно-коричневые отметины. Из первого полученного помета для дальнейшего разведения были отобраны котята, унаследовавшие окрас Вонг Мау. Именно они и стали прародителями современной бурманской кошки. В 1970 году в Великобритании кошка породы Бурма родила рекордное количество котят – 19. Выжило из них 15 котят, среди которых была одна кошка, а все остальные – коты. У себя на родине, в Бирме, предки этих кошек считались реинкарнацией душ монахов и являлись почетными жителями храмов. Также считалось, что эти кошки становятся проводниками души умершего в загробной жизни. На этой фотографии можно наглядно увидеть различия между понятиями Великобритания, Соединенное Королевство и Британские острова. Светлячки – настоящие мастера биолюминесценции. Их брюшко светится из-за химической реакции между люциферином и ферментом люциферазой. В некоторых районах Юго-Восточной Азии и Америки можно увидеть, как тысячи светлячков мигают одновременно, превращая лес в мерцающую гирлянду. Ученые до сих пор не до конца понимают, каким образом им удается так идеально синхронизироваться. Это лягушка-галактика, редчайшая крошка, которая встречается только в западных Гхатах Индии. Ее кожа темная и блестящая, с крошечными белыми пятнышками, будто усыпанная звездами. Когда-то ее считали исчезнувшей, пока в 2010 году вид не нашли снова. Сегодня же ей угрожает исчезновение, слишком мало мест обитания и слишком мал ареал. Маленькая лягушка, которая носит на себе целую вселенную. Морская овечка. Претендент на звание «Самый милый житель океана». У этих забавных маленьких существ морда коровы или овцы, а спина напоминает комнатные растения. Морские овечки – крошечные животные, вырастают в длину в среднем до 5 мм, максимум сантиметр. Живут на мелководье у берегов Японии, Индонезии и на Филиппинах. Второе название – листовая овца. Щупальца рожки, которые внешне напоминают рога домашних животных, помогают морской овечке получать данные о составе воды и искать пищу. Это животное, но которое при этом способно питаться за счет фотосинтеза, как растение. Этому помогают те самые необычные лепестки на спине. Ученые называют их биологические солнечные батареи. Морская овечка питается водорослями, в лепестках копит запасы на всякий случай. В ходе эксперимента ученые выяснили, что запасов в лепестках хватит овечки на 10 дней. Фотограф Ив Адамс искал редчайшего желтого королевского пингвина, а нашел еще более удивительное чудо – пингвина меланиста. Из-за избытка меланина его перья полностью черные, с металлическим зеленым отливом вместо привычных желтых отметин. Такие птицы невероятно редки, и увидеть его среди колонии – настоящее открытие и напоминание о разнообразии природы. Опоссум – это вовсе не странный зверек, которого стоит бояться, а один из самых полезных соседей в дикой природе. За одну ночь он может уничтожить до 2000 клещей, снижая риск болезней вроде лайм-боррелиоза для людей и питомцев. При этом опоссумы не агрессивные, не разносят бешенство и почти не представляют угрозы человеку. Наоборот, они работают как настоящие ночные санитары. В 1999 году парашютистка Джоан Мерри упала с высоты 4400 метров с нераскрывшимся парашютом, летела со скоростью 80 миль в час и выжила. Ее жизнь спас тот факт, что она приземлилась на огромный муравейник огненных муравьев.
Именно прижигание от более 200 укусов этих муравьев поддерживали ее нервную систему и сердце в ритме, вызывая сильный выброс адреналина. Муравьи выделяют яд, известный как соленопсин. Джоан провела в коме 2 недели, но полностью восстановилась после 20 реконструктивных операций и 17 переливаний крови. Ей вставили штыри в ноги и спицы в таз, чтобы, по сути, собрать ее заново. Самый крошечный розовый краб-царь найден в Мексиканском заливе. Он такой малюсенький и все равно важен для океана. Даже малыши поддерживают баланс жизни в море. Ученые из Национального управления океанических и атмосферных исследований назвали его колючим комочком милоты. И трудно не согласиться. Феномен острова Чамп – след исчезнувшей цивилизации или результат геологических процессов, происходящих в недрах нашей планеты. Кто знает, но со всей уверенностью Чампу по праву можно назвать одним из чудес света. Вся поверхность острова усыпана камнями идеальных форм, разных размеров, от очень маленьких до весьма внушительных размеров валунов, превышающих человеческий рост. Что примечательно, они расположены по всему побережью, и ни одного из них вы не встретите в центре острова. Интересно и то, что шары можно увидеть только в этой части архипелага. Природа происхождения камней до сих пор остается загадкой. Сегодня существует несколько теорий их происхождения. Один из самых популярных – шары, образовавшиеся в результате вымывания камней до идеально круглой формы талой водой ледников. Ленин на полюсе недоступности. В Антарктиде есть полюс недоступности. Это точка, максимально удаленная от берегов Антарктиды. Одно из самых труднодоступных мест на Земле. Ну и, конечно же, в таком чудесном месте не могла не быть основана советская научная станция. На постаменте над станцией был установлен бюст Ленина, обращенный в сторону Москвы. Станция давным-давно не действует, ее полностью замело снегом за десятилетия. Но Ленин чудесным образом до сих пор сохранился и стоит там как памятник, возвышается над снегами. В 2020 году китаянка Фэн Цзин решила сходить пешком на лыжах на этот самый полюс недоступности, без помощи транспортных средств. Прошла 1800 километров за 80 дней. Стала первой женщиной, добравшейся пешком до этой точки. Теперь на Ленине снова красуется красный флаг. Правда, теперь это флаг Китая. Она шла не одна, а в составе экспедиции. Это к вопросам про еду и прочее. Не все на себе тащила. При этом маршрут преодолела на лыжах самостоятельно. Полюс недоступности находится на высоте 3700 метров над уровнем моря. То есть мы имеем не только низкие температуры, но и недостаток кислорода. Это, по сути, восхождение на гору. Каждую осень над лесами графства Донегол в Ирландии появляется чудо. Огромный золотой кельтский крест, сияющий на фоне темно-зеленых сосен. Это не мистический знак и не игра природы. Его создал лесничий Лайам Эмери, высадив среди обычных сосен около 3000 японских лиственниц в особом порядке. Осенью их хвоя желтеет, и крест вспыхивает золотом, как благословение, видимое с неба. Лайам трудился над своей живой композицией 11 лет, а результат мир увидел только спустя еще столько же, уже после его смерти. В 2016 году пилоты, пролетающие над лесом, впервые заметили это чудо. Эмери почти никому не рассказывал о своем замысле. Он просто сажал деревья в тишине, с верой и любовью к родной земле. Теперь его творение будет видно еще десятки лет, как напоминание о человеке, который посеял свет в лесу и тем самым стал частью самой Ирландии.
Божья коровка. Все боятся ее, кроме людей. Ядовитая кровь и постоянный аппетит. Как вы относитесь к божьим коровкам? Цените их за защиту растений от вредителей или же с улыбкой гоняете их прочь? В любом случае, с точки зрения большинства животных, ваше поведение кажется странным. Практически все другие существа испытывают к ним либо страх, либо ненависть. Для таких вредителей, как тля, щитовки и паутинные клещи, божьи коровки — это пятнистые и круглые убийцы, прожорливые и беспощадные. Одного жука достаточно, чтобы уничтожить целую колонию, ведь он способен съесть до сотни насекомых за день. И даже муравьи, охраняющие тлю, не могут справиться с этим жуком. Его крепкие надкрылья покрывают почти все тело, а мощные челюсти позволяют откусить муравью лапу. Только слаженные действия нескольких десятков муравьев способны временно отогнать божью коровку от тли. Если же самка божьей коровки встретит беззащитную колонию вредителей, она не станет их есть, а поступит еще хуже – отложит рядом яйца. Через 1-2 недели из них появятся личинки, каждая из которых голоднее взрослого жука. За несколько дней личинки полностью уничтожат колонию тли, а затем разбредутся по дереву в поисках новых жертв. Если не найдут их, нападут на других мелких насекомых. Личинки божьих коровок – это активные и подвижные хищники, с мощными челюстями, способные справиться даже с мелкими пауками. Сам же жук, пожалуй, одна из самых неприятных добыч. Помимо силы, защиты и болезненных укусов, эти насекомые еще и ядовиты. Их гемолимфа содержит более 50 токсинов, для каждого нужен особый антидот. Главным ядом является канторидин, вещество, вызывающее ожоги кожи и нарывы. При попадании на слизистые он вызывает сильное жжение, а на коже – зуд и волдыри. Когда жук чувствует опасность, из его сочленений коленных суставов вытекает его горькая и жгучая кровь, содержащая токсичные алкалоиды. Божья коровка знает, лучше немного кровоточить, чем погибнуть. Эффективная защита божьей коровки породила подражателей по всему миру. Южноамериканские жуки, филиппинские тараканы и некоторые японские пауки маскируются под нее, чтобы не стать добычей хищников, хотя и не обладают ее ядовитостью. Но хищники настолько боятся божьих коровок, что их плохая слава распространяется и на имитаторов. Людям бояться божьих коровок не стоит. Их яд не пробивает толстую человеческую кожу, разве что при большом количестве или если кожа чувствительная. Но есть этих жуков не рекомендуем, можно серьезно отравиться. Зачем же их есть, если можно просто попросить хлеба? 72-летний Мухаммед Азиз уже более 43 лет каждый день проводит за книгами по 6-8 часов чтения в сутки. По его словам, за жизнь он прочитал более 5000 книг. Его лавка прямо на улице, книги лежат открыто, без замков и охраны. Когда его спросили, не боится ли он, что книги украдут, Мухаммед просто улыбнулся и ответил известной арабской поговоркой: «Читатель не ворует, а вор не читает». В этой фразе целый мир. Тихая вера в людей, уважение к знанию и ощущение, что книга сама выбирает своего читателя. Иногда кажется, что такие люди — это последние хранители спокойного, неспешного мира, где доверие все еще важнее замков. Эта зимняя улица в Амстердаме выглядит как кадр из фильма. Перед тобой обычная жилая улица, но зима превращает ее в сказочный тоннель. Старые деревья изгибаются и переплетаются над дорогой, образуя природную готическую арку. Снег ложится на кору неровными мазками, подчеркивая каждую складку, каждую линию, словно художник выделяет их белой пастелью. По краям стоят велосипеды и припаркованные машины, притихшие под легким снежным покрывалом. Город здесь не исчезает. Он просто на мгновение замедляется, словно задерживает дыхание. И в этой тишине одинокий велосипедист. Его крошечный желтый огонек — единственное теплое пятно в холодной палитре. В Амстердаме велосипед остается спутником и в дождь, и в туман, и в снег. Поэтому этот свет кажется символом живого пульса города. Маленький, но упрямый,
неугасающий. Такие улицы можно встретить в районах The Pipe, Out West, возле старых каналов, там, где платаны и липы растут так давно, что превратили город в бесконечную серию природных галерей. Зимой они становятся почти мистическими. Шаги глухнут, воздух густеет, а расстояния кажутся длиннее, чем есть на самом деле. Это тот Амстердам, который показывают редко. Не туристический, не открыточный, а призрачный, зимний, почти сновидческий. Город, живущий в ритме тумана и света маленьких велосипедных фонарей. Невероятная детализация мрамора, правая стопа Геркулеса в работе Антонио Кановы «Геркулес и Лихас», 1795. Мастерство Антонио Кановы в деталях. Фрагмент правой стопы из скульптурной композиции «Геркулес и Лихас», конец XVIII века. Эта скульптура находится в Национальной галерее современного искусства в Риме. Канова изобразил момент безумия Геркулеса, когда тот, мучимый ядом отравленного плаща, выбрасывает юного Лихаса в море. На снимках мы видим крокодилового каймана, чья голова и спина буквально усыпаны яркими тропическими бабочками. Это явление называется лахрифагия, от латинского «лакрима» – слеза, и греческого «фагейн» – поедать. В природе бабочкам часто не хватает жизненно важных минералов, в первую очередь натрия, который редко встречается в нектаре цветов. Бабочки садятся на глаза рептилий, чтобы пить их слезы. В них содержится высокая концентрация солей, необходимых насекомым для размножения и обмена веществ. Кайман, кажется, совсем не против такой короны. Он замирает на бревне, принимая солнечные ванны, и позволяет бабочкам кружить вокруг себя. Для него это не представляет угрозы, а бабочки получают свой ценный ресурс. Кайман приоткрыл пасть, возможно, он просто регулирует температуру тела, но в сочетании с бабочками это выглядит так, будто природа решила подшутить и превратить опасного охотника в сказочного персонажа. Капибара – это, пожалуй, единственный обитатель животного мира, который умудрился сдать экзамен по дипломатии на высший балл. В интернете их давно прозвали «живыми диванами» и «мастерами дзена», и это не просто забавные мемы. Дружелюбие капибар – феномен, который удивляет даже биологов. Вот почему эти гигантские грызуны считаются самыми дружелюбными существами на планете. Если вы увидите фотографию, где на спине у кого-то сидит птица, обезьяна или даже отдыхает крокодил, с вероятностью 99% этим кем-то будет капибара. У них нет естественной агрессии к другим видам. Почему так происходит? Они достаточно крупные, чтобы их не обижали мелкие хищники, но при этом сами являются вегетарианцами. Капибары – отличные грелки. Другие животные часто забираются на них, чтобы согреться или использовать их как высокую точку обзора. Птицы часто сидят на капибарах, поедая насекомых с их шерсти. Чистота в обмен на бесплатный обед. Идеальный договор. Капибары – крайне стадные животные. В одиночестве они испытывают сильнейший стресс, поэтому их жизнь строится на постоянном общении с сородичами. У них есть целая система звуков, они умеют свистеть, лаять, мурлыкать и даже щелкать, передавая друг другу разные эмоции. Эта привычка быть в компании распространяется и на людей, и на домашних животных. Капибара вполне может подружиться с домашним псом или котом, просто потому что вместе веселее. Главный секрет их обаяния – невозмутимость. Капибара выглядит так, будто она познала все тайны Вселенной, и ей больше некуда спешить. Их пульс замедляется, когда они находятся в воде или когда их чешут. Они практически никогда не вступают в драки, предпочитая просто уйти, если обстановка становится напряженной. Почему нам стоит у них поучиться?
В мире, где все несется на огромной скорости, капибара напоминает нам о важности простых вещей: вовремя принять ванну, погреться на солнышке и быть добрым к тем, кто находится рядом, даже если они на тебя совсем не похожи. Принцесса Леонор является принцессой Астурийской и будущей королевой Испании, но может стать правящей королевой, как только взойдет на трон после своего отца, короля Филиппа VI, и станет первой правящей королевой за 150 лет. При этом уже проходит строгую военную и академическую подготовку к этой роли, ломая стереотипы, как первая принцесса-пилот. Леонор проходит 3-летнюю военную подготовку в испанских вооруженных силах, сухопутные войска, флот, авиация и другие академические программы, чтобы подготовиться к будущей роли монарха. В 1915 году в Германии родилась принцесса с синдромом Дауна, что было необычно для той эпохи. Ее не стали скрывать от общества. Принцессу звали Александрина Ирина Прусская. Она была старшей дочерью наследного принца Вильгельма и принцессы Сесилии Мекленбург-Шверинской. В то время людей с особенностями развития часто изолировали от публичной жизни, но ее семья выбрала иной путь – путь открытости, заботы и принятия. Дома ее нежно называли Адини, и она росла в атмосфере искренней любви. Родители настояли на том, чтобы Александрина получила образование, участвовала в семейных делах и присутствовала на официальных мероприятиях. Такая практика была редкой даже для королевских домов начала XX века. В то время как многие аристократические семьи предпочитали скрывать родственников с инвалидностью, Александрина оставалась видимой и уважаемой частью общества. Она прожила рядом с матерью до 1954 года, сохраняя на протяжении всей жизни тесную связь с семьей. Она скончалась в 1980 году в возрасте 65 лет, оставив после себя не только память о себе, но и пример безусловной семейной любви. В 2012 году 24-летний израильский альпинист Надав Бен Ягуда, находившийся в 300 метрах от вершины Эвереста, отказался от мечты покорить высочайшую вершину планеты, чтобы спасти раненого турецкого альпиниста. Бен Ягуда так описал происшедшее: «Я прошел 2 свежих трупа. Трупы были свежие, поскольку это были тела людей на тех же веревках, по которым я поднимался. Понимая, что умирают, и не имея сил двигаться, люди не отползали в сторону, а пристегнувшись, так и впадали в кому и умирали. Продолжающие двигаться перешагивали через них. Когда увидел его, узнал. Это был Айдин Ирмак, Турция. Мы познакомились с ним в лагере. Он был без сознания, у него не было перчаток, не было кислорода и кошек. Его шлем был снят. Он ждал конца. Другие альпинисты шли мимо него, не пошевелив и пальцем. Но я понимал, что если я пройду мимо, он умрет наверняка. Я знал, что я должен был хотя бы попытаться его спасти. Я с Айдином начал спуск. Он длился 9 часов. Было очень трудно тащить его на себе, потому что он был тяжелый. Время от времени он приходил в сознание, но потом снова отключался. Когда он приходил в себя, то кричал от боли, и это делало наш спуск еще сложнее. Очень медленно, но мы спускались, однако в какой-то момент моя кислородная маска сломалась. Немного времени спустя нам встретился альпинист из Малайзии, который также находился на последнем издыхании. Стало понятно, что дальше идти стало совсем невозможно. На встреченных альпинистов, идущих вверх, я орал и требовал немного кислорода для 2 раненых. Некоторые отзывались. Они добрались до лагеря, их эвакуировали вертолетом в Катманду и были госпитализированы. Все получили обморожение. Надав Бен Ягуда сильно обморозил пальцы, так как был вынужден снимать перчатки во время спасательной операции. Я стоял перед выбором – быть самым молодым израильтянином, который поднялся на Эверест, что было бы замечательно для моей карьеры, или попытаться снять альпиниста с горы. Я выбрал второй вариант, и мне удалось это сделать.
Спасибо всем, кто помогал мне в подготовке и обучал меня, что дало мне достаточно сил, чтобы спуститься с горы самому и спустить с нее нуждающегося в помощи. Самый громкий звук в истории человечества, который облетел Землю 4 раза. 27 августа 1883 года Земля издала самый громкий звук в истории человечества. Этот звук был настолько громким, что облетел планету 4 раза и повредил барабанные перепонки морякам в 40 милях от его источника. Звук родился на острове Кракатау в Индонезии 27 августа 1883 года в 10:02 минуты утра по местному времени. Извержение вулкана слышали на расстоянии почти 5000 километров, по крайней мере в 50 географических точках. Для того, чтобы представить это в перспективе, если бы источник звука был в Москве, то его слышали бы в Португалии. При скорости звука 1235 км в час шуму требуется примерно 4 часа, чтобы преодолеть это расстояние. В момент взрыва британский корабль «Замок Норем» находился в 40 милях от Кракатау. Капитан корабля написал в своем журнале: «Взрыв оказался настолько сильным, что у более половины команды повредились барабанные перепонки. Последние мои мысли были о дорогой жене. Я был убежден, что настал судный день». Извержение разорвало остров на части, выбросило облако дыма, достигшее 25 километров в высоту, и вызвало смертоносное цунами с волнами высотой более 30 метров, которое, по некоторым оценкам, привело к гибели 36 тысяч человек. Ученые считают, что извержение вулкана Кракатау было самым громким звуком, когда-либо зафиксированным человечеством. Благодарность от миллиардера. Но, увы, не деньгами. В начале 90-х моему приятелю крупно повезло. Ему удалось устроиться на работу главой одного из первых представительств фирмы Mars в России. Это который Snickers, Milky Way, Twix и прочее. Зарплата была не прям очень большая, но она была в долларах, как тогда говорили в СКВ, свободно конвертируемая валюта. По тем временам это очень ценилось. Меньше чем через год ему сообщили из центрального офиса, что глава фирмы Форест Марс в полном восторге от успехов российского представительства Марса и что он хочет отметить и наградить моего друга как лучшего сотрудника фирмы. Форесту Марсу в то время было за 90, и он руководил фирмой чисто формально, но тем не менее руководил. И вот ему приносят отчет о продажах, и оказывается, что российское представительство Марса увеличило продажи продукции более чем в 100 тысяч раз. Дело в том, что в СССР всякие Марсы и Сникерсы не продавались. Вернее, продавались в продовольственных магазинах сети «Березка» на валюту или чеки внешторгбанка. Причем на чеки только серии «Д», которые советским гражданам не выдавались. Ими пользовались только дипломаты и сотрудники иностранных организаций. Для советских людей, даже имеющих чеки других серий, вход в подобные магазины был нежелателен. Еще с 1988 года Марсы и Сникерсы продавались в магазине Duty Free в аэропорту Шереметьево. Ну и сколько их в итоге продавалось? Сотни, ну, может быть, тысячи в год. А в Новой России Сникерсы появились в каждом ларьке. И старенький Форест Марс, не особо вникая в причины такого взрывного роста продаж, приказал наградить гениального менеджера. А незадолго до этого он ввел особую форму поощрения для лучших глав представительств. Вот как это поощрение выражалось. Приятель полетел в Милан первым классом. В миланском аэропорту его встречал водитель на Роллс-Ройсе и отвез его в здоровенный особняк самого Марса в районе Порто-Фино. И началась неделя миллионерской, нет, даже миллиардерской жизни. Изысканная еда, очень многолетние напитки, путешествие на яхте до Монако и обратно, обед в Монте-Карло и посещение, увы, не казино, а океанографического музея. Полет на вертолете до автодромов Монце и поездка в Феррари по трассе с экс-пилотом Формулы-1 за рулем.
посещение Ла-Скалы и еще много всего. По поводу эскорт девочек приятель молчал, но молчал как-то очень многозначительно. Короче, Форест Марс придумал такое необычное поощрение для лучших сотрудников, будучи уже очень пожилым человеком. Старикан был уверен, что таким образом он мотивирует людей стремиться к тому, чтобы тоже стать мультимиллиардерами. Все было бы хорошо, но денег приятелю не давали. Он жил на всем готовом. Ел, пил, ему оплачивали необходимые, строго рекомендованные покупки, и на этом все. Ему купили ботинки, плавки, белый спортивный костюм для яхты, шляпу, всякое дорогущее белье и специально для посещения Ла-Скалы смокинг. Необходимейшая вещь для повседневной жизни среднего россиянина. Приятель потом давал этот смокинг всем желающим подходящего размера за бутылку коньяку. Я в этом смокинге играл свадьбу. Домой он тоже летел первым классом. Для купленного шматья ему приобрели чемодан Луи Виттон по цене самолета. И вот его рассказ. «Выхожу из аэропорта, как дурак в белой шляпе с этим ослепительно дорогим Луи Виттоном, и иду на автобус, чтобы доехать до метро. Потому что никто не встретить не мог, а такси дорого. Гад он вообще, этот старикан. Лучше бы деньгами дал. Ну, хоть 10% от того, сколько на меня потратил». Помидоры, хранящиеся в холодильнике, уже через несколько часов теряют аромат и вкус. После извлечения из холодильника запах частично возвращается, но не полностью. До XI века врачи практиковали уроскопию, пробовали мочу пациентов, чтобы определить, есть ли у них диабет. Сладкий вкус указывал на наличие болезни. Новорожденный младенец на 75% состоит из воды. Это немного больше, чем в банане, и немного меньше, чем в картофеле. Точно известно, что у Клинта Иствуда не менее 8 детей от 6 женщин. Хотя сам актер отказался назвать число своих отпрысков, некоторые источники утверждают, что их гораздо больше. В некоторых средневековых университетах, таких как Парижский университет, Оксфорд, Карлов университет в Праге, студенты присоединялись к нациям, соответствующим их родине. У каждой нации были свои общежития и увеселительные заведения. Имя для крейсера «Аврора» выбрал лично Николай II из нескольких вариантов, среди которых были Гелиона, Психея, Юнона, Полкан, Боярин, Аскольд, Богатырь, Нептун, Варяг и другие. Лимп Бизкит были последней группой, сыгравшей на вершине башен Всемирного торгового центра 6 сентября 2001 года, за 5 дней до трагических событий. Столетний Уолтер Ортман вошел в Книгу рекордов Гиннесса, проработав в одной компании 84 года и 9 дней. В астрономии линия светораздела, отделяющая освещенную дневную часть космического объекта, например, Земли, от неосвещенной ночной части, называется терминатор. Лахайнский полдень – тропический солнечный феномен, наблюдаемый на Гавайях, когда Солнце достигает кульминации в зените, проходя прямо над головой, в результате чего уличные объекты перестают отбрасывать тень. В японском сленге существует выражение «кенджа тайму», дословно «время мудреца». Им называют короткий промежуток после пика наслаждения, когда мужчина временно освобождается от влечения, а сознание становится более ясным и способным к по-настоящему взвешенным и разумным мыслям. В Древнем Риме во время похорон по дороге к погребальному костру позади умершего шел Архимим и имитировал жесты и поведение покойного, как будто тот все еще был жив.
Термин «кунг-фу» на самом деле не означает боевое искусство. Он означает любое умение, достигнутое с помощью времени, усилий и дисциплины. Китайские боевые искусства, которые обычно называют кунг-фу, на самом деле правильнее называть ушу. США были одной из 7 стран, проголосовавших в 1998 году против создания Международного уголовного суда, наряду с Китаем, Ираком, Израилем, Ливией, Катаром и Йеменом. В столовых наборах XIX века было 3 солонки для перца, соли и никто точно не знает для чего. Подземная императорская штаб-квартира Мацуширо. Комплекс бункеров, спроектированный на случай вторжения союзных войск в Японию. В него входили помещения для императорского генерального штаба, военной связи, резиденции императорской семьи, храм и дом для девушек с низкой социальной ответственностью. Наука задокументировала множество критериев полового отбора у животных, но о том, что влияет на выбор партнера у людей, до сих пор почти ничего не известно. После того, как оспа была искоренена, последние образцы вируса были сохранены в 2 лабораториях – CDC в Атланте, США, и Центре вирусологии и биотехнологии «Вектор» в Кольцово, Россия. Слово «еврей» происходит от слова «иври» – «заречный», то есть пришедший с той стороны реки Ефрат. Скрипачка Ванесса Мэй – олимпийская горнолыжница. Она принимала участие в соревнованиях по гигантскому слалому на зимних Олимпийских играх 2014 года и заняла последнее место среди 67 участниц. В XIX веке заниматься делом или дельное занятие означало игру в карты на деньги. Беверли-Хиллз, Калифорния, получил свое название в честь города Беверли в штате Массачусетс, который, в свою очередь, был назван в честь английского города Беверли. Само название Беверли происходит от Биврели или Беверлак, что означает «бобровая поляна» или «бобровое озеро». Продав американской фирме .tv десятилетние права на использование домена .tv, государство Тувалу увеличило свой национальный доход в 3 раза. Великобритания лидирует в мире по числу торнадо на единицу площади. Однако они, как правило, гораздо слабее, чем торнадо, возникающие в других странах, например, в США. Жан-Франсуа Пилатер де Розье был первым, кто совершил свободный полет на воздушном шаре в 1783 году, а также первой в истории жертвой авиакатастрофы. В 1785 году его шар разбился во время попытки Розье пересечь Ла-Манш. Первая партия космических шахмат была сыграна 9 июня 1970 года на космическом корабле «Союз-9». Для фиксации фигур магниты использовать было нельзя из-за чувствительности бортового оборудования, поэтому применяли канавки и направляющие. Игра велась против команды с Земли, когда корабль пролетал над территорией СССР. В 2013 году 30-летняя женщина из Новой Зеландии покинула этот мир из-за сердечной аритмии, вызванной ее привычкой выпивать до 10 литров Кока-Колы в день. Юпитеру требуется 12 земных лет, чтобы совершить оборот вокруг Солнца. Земля делает это за 365 дней. В Мудурну, Турция, есть заброшенный город с сотнями одинаковых недостроенных мини-замков.
Подводная лодка ВМС США USS Greyback, пропавшая в 1944 году вместе с 80 моряками, оставалась ненайденной 75 лет из-за неверно указанных координат. В 2019 году, после уточнения местоположения, ее обнаружили всего за несколько дней у берегов Окинавы на глубине около 450 метров. В 2017 году китаянка получила возврат денег за свой новый iPhone X после того, как выяснилось, что функция распознавания лица Face ID не видела разницы между ее лицом и лицом коллеги, позволяя последней разблокировать телефон. Жасминовое масло – одно из самых дорогих в мире. 1 килограмм может стоить до $5000, а чтобы его получить, необходимо собрать не менее 5000 бутонов жасмина. Рассказ Айзека Азимова «Эверест», в котором утверждалось, что вершина Эвереста недостижима и что первому покорителю, чтобы спуститься, придется прыгнуть с парашютом, был написан в апреле 1953 года, за месяц до того, как Эдмунд Хиллари и Тенцинг Норгей достигли высочайшей точки горы. Однако опубликован рассказ был только в декабре, через 7 месяцев после покорения Эвереста. В штате Орегон, США, есть кратерное озеро в жерле потухшего вулкана. Оно не сообщается с другими водоемами. Испарение компенсируется только осадками. Цвет воды в этом озере описывают как более синий, чем сам синий цвет. В 2024 году в Индонезии мужчина был ранен на вечеринке после ожесточенного спора о том, что появилось раньше – курица или яйцо. Енотовидная собака – это собака, а не енот. Ближайшие ее родственники – лисицы. Димитродон – самый ранний известный хищник с зазубренными зубами, живший 298,9–268,8 миллионов лет назад. У бегемотов есть рефлекторный механизм, позволяющий им всплывать, делать вздох и опускаться обратно под воду, не просыпаясь, чтобы они не тонули во время сна. Полиция начала использовать фотографию в своей работе практически сразу после того, как дагеротипия, ранний фотографический процесс, была впервые представлена публике в 1839 году. Статуя свободы – это подарок США от Франции в честь столетия американской независимости. Правда, вовремя построить статую французы не успели и преподнесли свой подарок с 10-летним опозданием. Статическое апноэ – соревнование по задержке дыхания под водой, при котором спортсмен не должен плыть. Рекорд среди мужчин – 11 минут 54 секунды. Бранко Петрович. Среди женщин – 9 минут 2 секунды. Наталья Молчанова. Когда Маяковский в 1915 году в кабаре «Бродячая собака» прочел со сцены свое стихотворение «Вам», оно произвело на слушателей такой эффект, что, по свидетельству очевидца, получились даже обмороки. 90% людей, пораженных молнией, выживают. От удара молнии в песок или кварц могут образовываться фульгуриты, стеклянные трубки диаметром несколько сантиметров. Самые длинные из них уходят под землю на глубину более 5 метров. Они также могут ветвиться, подобно корням деревьев. Парижский синдром – это состояние, при котором человек сильно разочаровывается, увидев реальный Париж, потому что он не совпадает с ожиданиями. Чаще всего встречается у туристов из Японии.
Дисней — единственная крупная киностудия, которая ни разу не получала «Оскар» за лучший фильм. 30 декабря 2020 года у острова Сен-Бартелеми Леонардо Ди Каприо вместе с друзьями и капитаном арендованной лодки откликнулся на экстренный вызов о мужчине, который упал за борт с яхты Club Med. Они смогли его найти и спасти. К этому времени мужчина провел в воде уже 11 часов. Ученые обнаружили, что дикие африканские слоны называют друг друга по именам с помощью уникальных звуков. Слоны также откликались на эти звуки, когда ученые воспроизводили их запись. В октябре 2013 года подлинные подписные работы Бэнкси тайно продавались в Центральном парке Нью-Йорка по $60 за штуку, хотя их реальная стоимость превышала $30 000. К концу дня многие из них так и остались непроданными. За всю историю наблюдений в дикой природе ученые нашли всего 3 самки гигантских палочников. Капабланка считал, что шахматная теория со временем достигнет такого уровня, когда любой, овладевший ею в достаточной мере, сможет свести партию в ничью против любого противника. Чтобы избежать ничейной смерти шахмат, он предложил свой вариант игры. На поле были добавлены 2 новые комбинированные фигуры – канцлер и архиепископ, и 2 пешки. Народ Кхаси в Индии формирует живые висячие мосты из корней деревьев. Стивен Спилберг хотел снять фильм о Джеймсе Бонде, но ему отказали. Когда он рассказал об этом Джорджу Лукасу, тот ответил, что у него есть идея, как сделать фильм про Бонда, только еще лучше. Так появился «Индиана Джонс». Национальные флаги в штаб-квартире НАТО в Бельгии перемещают на одну позицию вперед каждое воскресенье в полночь с 1951 года, чтобы ни один из них не оставался постоянно последним. Индийские домохозяйки хранят примерно 11% всего мирового золота. Больше, чем резервы США, Швейцарии и Германии вместе взятые. Пчелы могут быть синими. Например, пчела-плотник из Юго-Восточной Азии – неагрессивный вид пчел синего цвета, производящих очень густой мед. В 1982 году мужчина по имени Майкл Феган тайно проник в Букингемский дворец. На протяжении получаса он гулял по королевским покоям и перекусывал чеддером. Посидев на троне и выпив половину бутылки горячительного, он спокойно ушел. Яблоки, которые мы приобретаем в магазинах, были собраны от 6 до 12 месяцев назад. Перед тем, как попасть на прилавки, их хранят в специальных холодильных камерах с низким уровнем кислорода, чтобы сохранить свежий и привлекательный вид. Иногда на Марсе идет снег, но снежинки состоят из углекислого газа, а не из воды, и не падают, а создают эффект тумана. Многогранник ехидноэдр назван так из-за своего сходства с ехидной. Одним из самых крупных млекопитающих на Земле был гигантский носорог Парацератерий, достигавший 5-6 метров в высоту и весивший 15-20 тонн. Кстати, рога у него не было. Матери ламы напевают своим детенышам такое пение, которое, будучи особенным и уникальным, помогают малышам находить свою мать в стаде и избегать путаницы. Майя написали множество книг, но в Средневековье испанцы сожгли их почти все, борясь с так называемой дьявольской ложью.
Обычная садовая клубника не встречается в природе. Она представляет собой гибрид земляники виргинской и земляники чилийской, выведенный в Голландии в XVIII веке. Ее ботаническое название – земляника ананасная. Бабочки «фигня мелкая» и «барабашка мелкая» обитают в Китае и Вьетнаме. Из всех видов животных, когда-либо обитавших на Земле, в окаменелости превратились лишь доли процента. Еще меньше число видов, открытых людьми. Большая часть истории нашей планеты навсегда останется неизвестной. Самец золотой рыбки по имени Тиш – самая долгоживущая золотая рыбка в истории. Он прожил 43 года с 1956 по 1999. У домашних животных может быть аллергия на людей. Лицензированным лондонским таксистам разрешается не пользоваться ремнями безопасности. Существуют ночные контактные линзы, которые носят только во сне. Они корректируют форму роговицы, благодаря чему в течение дня можно видеть четко без очков. Этот метод называется ортокератология. Некоторые муравейники существуют веками. В 1900 году в Венесуэле было 6 ледников, но к 2024 году они все исчезли. Таким образом, Венесуэла стала первой страной в Андах, пережившей ледниковый период. В Древнем Египте человек, делавший подготовку тела к бальзамированию, закончив процедуру, немедленно убегал. За ним бежали люди, забрасывающие его камнями, за то, что он нанес телу вред. Мировой рекорд по количеству арестов принадлежит австралийцу Томми Джонсу. К 1988 году его почти 3000 раз арестовывали за пристрастие к горячительному и нарушение общественного порядка. Жена Гэри Кремена, основателя сервиса знакомств Match.com, ушла от него, познакомившись с другим мужчиной на Match.com. В Швейцарии нет единого языка. Жители каждой швейцарской деревни говорят на собственном диалекте. Например, у слова «каждый» имеется более 40 вариантов произношения. Французское название портянок «chaussettes russes» переводится как «русский чулок». Томас Эдисон, великий изобретатель и успешный бизнесмен, плохо учился в школе. Причем настолько плохо, что его перевели на домашнее обучение как безнадежного ученика. Британская шпионка Филлис Латур, следившая за нацистами во Франции, передавала союзникам сообщения при помощи вязания, вывязывая на полотне шифрованные коды. Самые умные собаки в мире – бельгийские малинуа, выяснило исследование с участием 1000 собак разных пород, проходившее с 2016 по 2022 год. Эфиопия была одной из 4 величайших держав в III веке, наряду с Персией, Римом и Китаем. В Северной Корее лагеря для уголовников называются центрами перевоспитания, а лагеря для политических заключенных – центрами сосредоточения. В английском замке Поуис собрано больше артефактов эпохи империи Великих Моголов, государства, существовавшего на территории современной Индии, чем в Национальном музее в Дели и вообще где-либо в Индии. Настоящее имя Нострадамуса – Мишель де Нотр-Дам. На латинский манер – Нострадамус,
Его фамилия стала писаться после того, как он получил докторскую степень. Одно из первых индийских слов, вошедших в английский язык, жаргонное слово на хинди, означающее грабеж – лут. Изначально участники группы System of a Down планировали назвать ее Victims of the Down по стихотворению гитариста Дарона Малакьяна «Жертвы кризиса». Однако басист Шаво Ададжьян предложил заменить первое слово, чтобы название System of a Down располагалось на полках магазинов ближе к альбомам Slayer, оказавших влияние на коллектив. Платье из тархана, найденное в Египте, старейшее известное женское платье, возрастом более 5000 лет. К сожалению, его нижняя часть не сохранилась, поэтому длину платья определить нельзя. Полярные медведи тоже роют берлоги, только в снегу, причем обычно в них несколько, так сказать, комнат. В Великой пирамиде Гизы есть большая неисследованная пустая область, показало сканирование. В заключении, одним из любимых занятий Аль Капоне была игра на банджо и гитаре в тюремной группе The Rock Islanders. Средняя продолжительность жизни домашней кошки увеличилась с 7 лет в начале 1980-х годов до 15 лет в 2021 году. Стоимость оригинальной копии игры Stadium Events для NES, одной из самых редких видеоигр в мире, может достигать $35 тысяч. Скульптуру Люцифера, установленную в соборе Святого Павла в Льеже в 1843 году, вскоре пришлось убрать из-за критики общественности. Пресса писала, что своей красотой Люцифер отвлекает молоденьких девушек от проповедей. Первый известный письменный мирный договор был заключен между Египтом и Хеттской державой около 1259 года до нашей эры. Он был подписан после битвы при Кадеше и до сих пор сохранился на стене Карнакского храма и на глиняной табличке, обнаруженной в архиве Багаскёй. Французский физик Пьер Бугер открыл закон, описывающий затухание света при прохождении через жидкость во время отпуска, рассматривая горячительное в своем бокале. Мужчина провел 5 месяцев в тюрьме на острове Райкерс, прежде чем, наконец, узнал, что мог бы сразу выйти, внеся залог всего в $2. Он сам не присутствовал на судебных заседаниях, а его адвокат по какой-то причине так и не сообщил ему о сумме залога. Наряду с летоисчислением от Рождества Христова в Северной Корее используется календарь Чучхе, летоисчисление от дня рождения Ким Ир Сена. День независимости от Британской империи отмечается в 48 странах мира. В 1992 году 6 посетителей выставки динозавров в Мемфисе, США, потребовали вернуть им деньги за билеты, обнаружив, что на выставке нет живых динозавров. У человека с поврежденным правым полушарием мозга может развиться склонность к каламбурам, неуместным шуткам и бессмысленным историям в социально неподходящих ситуациях. В маленькой Алабаме родился Чарльз Уилбер, человек, который перевернул мир садоводства. Его имя стало легендой не из-за модного блога или телевизионного шоу, а благодаря выдающимся достижениям в выращивании томатов, которые заставили восхищаться даже самых опытных садоводов. Уилбер установил мировые рекорды по количеству томатов с одного растения и вырастил самое высокое растение томата в истории, более 28 футов в высоту. Каждое его растение было словно живое чудо природы, тянущееся к небу
и казалось, что само солнце благословляет его стремление. Секрет успеха Уилбера был в его внимании к деталям и необычных методах. Это не просто удача погоды или плодородной почвы. За каждым рекордом стоял тщательный уход, инновационные техники и глубокое понимание растений. Его знаменитая система колышек и плетения обеспечивала растениям надежную опору, позволяя им расти до небес. Но не только высота поражала воображение. Одно из его растений дало более 1300 томатов. Каждая ягодка была доказательством мастерства Уилбера, его терпения и заботы. Он верил в органическое земледелие, компост, естественные методы борьбы с вредителями и отказ от химии, и именно это позволяло его растениям процветать так невероятно. Достижения Уилбера вдохновили тысячи садоводов по всему миру. Его методы изучаются, повторяются и совершенствуются, ведь он показал, что с любовью, терпением и смелостью можно расширять границы возможного даже в домашнем саду. Туннель Веспасиана Тита – это массивный коридор, прорезанный в горе, расположенный на территории современного Самандак-Чевлика, Турция. Замечательное сооружение римской инженерной мысли, построенное более 2000 лет назад для отвода паводковых вод, угрожавших гавани Селевкия-Пиерия. Хотя оно и названо в честь императора Тита, строительство было начато во времена правления Веспасиана и завершено при Антонии Пии. Туннель, вырубленный в скале римскими инженерами и рабочими, протянулся на 1,4 километра и хорошо сохранился, демонстрируя изобретательность римлян в области гражданского строительства. Замок Вигалена расположен в средневековом итальянском городке Вигалена на холме высотой примерно 500 метров над уровнем моря, на границе между провинциями Пьяченца и Парма. Строение датируется X веком, хотя первые документальные свидетельства о его существовании относятся к первой половине XII века. Замок защищен двумя стенами, одной средневековой и другой построенной в эпоху Ренессанса. Здесь есть различные подъемные решетки, бойницы, гибеллинские зубцы и следы подъемного моста. Замок почти непрерывно принадлежал семье Скотти с конца XIV века до начала XX века, когда он был продан. Сейчас это Адель. Японский остров с двойным вулканом, где жизнь идет прямо в кратере. Аогасима – это маленький остров-вулкан в Филиппинском море, относящийся к архипелагу Идзу, примерно в 350 километрах южнее Токио. На склонах этого кратера расположена небольшая деревня с населением около 170-200 человек, то есть жизнь буквально кипит прямо внутри кратера вулкана. Трасса «Американские горки» – трехуровневая спиральная дорога в Китае. 30 километров дороги с падением высоты в 350 метров – испытание для самых смелых водителей. Амазонка – это самая полноводная река на планете. Она величественная, опасная, но одновременно и завораживающая. После Нила Амазонка занимает второе место по длине среди рек мира и является одним из ключевых водных маршрутов на Земле. Длина Амазонки составляет 6400 километров. Река начинается сразу от нескольких истоков – Мараньон, Апачет и Укаяли, расположенных в Южной Америке. Амазонка хранит в себе множество тайн и загадок, многие из которых до сих пор остаются неизвестными. В настоящее время именно Амазонка включена в список 7 природных чудес мира. На фотографии запечатлена река Амазонка из космоса. Сделано пчелами. 2006 год. Настоящее время. Долгосрочный проект художника Томаша Либертини, в котором главными соавторами выступают живые пчелиные семьи. Почти 20 лет он создает скульптуры из чистого пчелиного воска, начиная с авторского каркаса из металла или дерева,
помещенного внутрь действующего улья. В течение нескольких недель тысячи пчел выстраивают соты прямо на заданной форме, покрывая ее многослойным восковым узором. Роль Либертини – задать рамки и направление. Он проектирует конструкцию, контролирует условия в улье, а иногда добавляет пигменты, невидимые для насекомых. Все остальное – результат кропотливого труда пчел. Так рождается уникальное сплетение человеческого замысла, природной логики и времени. Двулистник Грея — символ природного изящества. Хрупкий и редкий, двулистник Грея словно соткан из самой нежности. Его тонкие лепестки и утонченные формы очаровывают своей простотой и одновременно совершенством. В этом маленьком чуде природы заключено напоминание. Истинная красота рождается в деталях, которые легко не заметить, но невозможно забыть. Если медоед — его величество владыка на земле, то венценосный орел — его наместник в небе. Облака расступаются, когда пернатый генералиссимус поднимается на крыло. Перед ним падают ниц и птицы и млекопитающие, ведь в гневе своем орел не пощадит никого. Венценосный орел входит в десятку крупнейших представителей семейства ястребиных. И это вроде бы круто, но звучит не прям офигенно, ведь есть аж 9 хищников крупнее его. Только вот венценосный орел, в отличие от них, специализируется на добыче средних размеров. 90% его рациона – обезьяны, антилопы и свиньи. Он не боится нападать на животных в 3-4 раза крупнее себя и выходит из этих схваток победителем. А по некоторым данным, он иногда нападает даже на животных в 8 раз крупнее себя. Ни один другой топовый воздушный хищник такого не может. Растение, которое не умеет жить самостоятельно и воняет как смерть. В засушливых регионах Южной Африки из земли внезапно вылезает нечто похожее на гриб-мутант. Это Хиднора африкана, также известная как шакалья еда. У нее нет ни листьев, ни хлорофилла. Фотосинтезом она не занимается. Вместо этого она присасывается к корням других растений и ворует у них все питательные вещества. А чтобы размножаться, выпускает цветок с запахом гниющего мяса, чтобы привлечь падальщиков и жуков. Те залетают внутрь, застревают, покрываются пыльцой и спустя время выбираются наружу, уже опыленными. Самое интересное, ее плод съедобен. По вкусу напоминает картошку. Его едят шакалы, дикобразы, кроты, бабуины и даже люди. Запах отвратительный, но мякоть питательная. Когда видишь ее впервые, сложно поверить, что это вообще растение. Но оно реально. И оно не из фильмов ужасов. Оно из природы. В мире насчитывается 63 моря и 5 океанов. Самое чистое море – море Уэддала, омывающее побережье Антарктиды. Самое глубокое море – Филиппинское. Его максимальная глубина составляет 10 265 метров. А Саргассово море занимает наибольшую площадь из всех морей Земли. Кроме того, Саргассово море – единственное, расположенное посреди океана. Самое маленькое по площади море – белое. Самое теплое море – красное. В Красное море не впадает ни одной реки. В морской воде содержится такое количество соли, что если ее извлечь, можно было бы покрыть ей всю сушу, причем многометровым в толщину слоем. Морские волны могут достигать высоты в 40 метров. Особенно опасны для судов блуждающие волны. Самое холодное море в мире – Восточно-Сибирское. Самое мелкое море – Азовское. Его глубина нигде не превышает 13,5 метров. Из всех морей именно Средиземное омывает самое большое число государств. На морском дне есть горячие гейзеры,
извергающие нагретую до 300-400 градусов Цельсия воду. Но вода не закипает из-за чудовищного давления. Моря и океаны содержат 99% всего жизненного пространства Земли. Жизнь впервые зародилась именно в море. Морской лед, если его растопить, можно пить, он будет только чуть-чуть солоноватым. Моря и океаны покрывают 71% поверхности планеты и содержат 99% ее водных запасов. Самая длинная горная гряда на Земле расположена под водой. Это среднеокеанский кряж, длиной более 50 тысяч километров. Он опоясывает всю планету. В морской воде содержится около 20 миллионов тонн растворенного в ней золота. Средняя температура вод Мирового океана плюс 3,5 градуса Цельсия. 75% крупнейших городов Земли находятся на побережье. 80% населения планеты проживает на расстоянии не более 100 километров от берега моря или океана. Некогда территория, ныне занятая Средиземным морем, была сушей, но затем из-за повышения уровня Мирового океана воды Атлантического океана хлынули сюда через Гибралтарский пролив. Самые крупные постоянно существующие водовороты – Сцилла и Харибда, а также Мальстрём. Северное море и Балтийское не смешиваются из-за разной плотности воды в них. Поверхность Марса изучена лучше, чем океанское дно на Земле. Под Азией существует огромный подземный океан. На морском дне тоже текут реки, они состоят из пластовой воды и не смешиваются с морскими водами. Волчья верность. Что происходит, если зверь теряет свою любовь? Волчий вой в ночи для многих звучит как символ дикости и опасности, но за этим пронзительным звуком не всегда скрывается охотничий азарт. Часто это голос тоски и одиночества. Волки – одни из немногих животных, что создают крепкие пары на всю жизнь. Для них семья – это смысл существования, и потеря партнера может обрушить даже самого сильного вожака. Так случилось в Йеллоустонском национальном парке. Когда волков только вернули на их земли после 70-летнего отсутствия, ученые тщательно наблюдали за каждой стаей. Благодаря этим исследованиям стало ясно, у серых хищников отношения куда сложнее и глубже, чем принято думать. Самка 42F, прозванная Золушкой, и самец 21М стали легендой. Их союз создал самую большую из зарегистрированных стай – 37 особей. Несколько лет они правили Йеллоустоуном, но однажды Золушка не вернулась. Стая выла, искала ее, а 21М не замолкал неделю. Позднее рейнджеры нашли ее тело на границе с чужой территорией. Золушка погибла. Через полгода исчез и ее партнер. Его останки нашли там, где пара проводила каждое лето. Эта история легла в основу книг и научных статей, а вместе с ней появился и важный вопрос: способны ли волки любить так же, как люди? Могут ли они страдать от потери и даже умирать от тоски? Правда о волчьей стае. Долгое время бытовал миф об альфах и омегах. На деле же стая – это просто семья, где родители заботятся о детях разных возрастов. Альфами можно назвать лишь отца и мать, но это не суровые тираны, а любящие защитники, которые учат потомство выживанию. Когда молодым волкам исполняется 2-3 года, они выбирают остаться с семьей или отправиться искать собственную судьбу. Примерно треть остается навсегда. Но тогда они никогда не заведут свое потомство. Те же, кто решается на риск, уходят в одиночное путешествие. Многие погибают, но выжившие однажды встречают свою половинку. Это не любовь с первого взгляда, а испытание делом, охота, защита территории, борьба с врагами. Половина пар распадаются уже к следующему году, но те, кто остается вместе, создают крепкую стаю и связи, выдерживающие любые испытания. Именно эта преданность, по мнению ученых, и стала основой для одомашнивания собак.
Потеря, которую трудно пережить. Когда волк теряет спутника, последствия могут быть катастрофическими. У собак это выражается в депрессии, физиологических изменениях, потере аппетита и иммунитета. У волков, лишенных психолога и таблеток, это заканчивается апатией и гибелью. Так было с парой Бетти и Стони из канадского парка Баиф. 8 лет они вели стаю из 18 волков. Но однажды Бетти нашли мертвой. Причина – ослабленный иммунитет. Стони не смог смириться с потерей. Всего через 2 недели он умер рядом с местом, где нашли подругу. Внешне абсолютно здоровый, он погиб от того, что называют разбитым сердцем. Распространенное убеждение, что башмачки Золушки были хрустальными, это ошибка переводчиков. В оригинальной сказке Шарля Перро 1697 года речь шла о туфельках, отороченных беличьим мехом, по-французски «вер». Переводчик спутал это слово со схожим по звучанию «вер» — стекло, хрусталь. Эта версия логична, ведь в ту эпоху, при дворе Людовика XIV, именно меховые туфли были в моде. Их носила, например, фаворитка короля мадам де Монтенон. Так что, скорее всего, Золушка танцевала на балу в чем-то вроде роскошных уг. У Цезаря был единственный человек и друг, которому он доверял. Это его лекарь. Более того, если болел, лекарство принимал только тогда, когда лекарь собственноручно подаст ему. Однажды, когда Цезарь не очень хорошо себя чувствовал, он получил анонимную записку. «Бойся самого близкого друга, своего лекаря, он хочет тебя отравить». А через некоторое время пришел лекарь и подал Цезарю лекарство. Цезарь протянул другу полученную записку и, пока тот читал, выпил до капельки лекарственную смесь. Лекарь застыл в ужасе. «Повелитель, как мог ты выпить то, что я дал тебе после того, как ты прочел это?» На что Цезарь ответил ему: «Лучше умереть, чем усомниться в своем друге». А вы знаете, что школьная форма, которая была введена Сталином в 1949 году, шилась из самого дорогого материала? Это был кашемир, на ощупь напоминающий шелк, но делался он по специальной технологии из лучшей овечьей мягчайшей пряжи. Цвет платьев для девочек был только коричневым. Это настраивало учениц на деловой лад и не утомляло глаза. Кроме того, это исключало всякие сравнения, кто лучше одет. Продавалась такая форма по цене гораздо ниже себестоимости, на зависть зарубежным модницам. Передникам, фартукам школьниц, полагалось быть черными, повседневными или белыми, нарядными, с оборками. Но кружевные передники не допускались. Руководство страны объясняло это тем, что негоже советским девочкам быть похожими на горничных в царской России или на официанток. В высокогорных лугах Эфиопского Нагорья ученые стали свидетелями поведения, в которое сначала просто не поверили. Его даже назвали десертной гипотезой. Представьте, эфиопский волк, редчайший и серьезный хищник, неспешно бродит среди ярко-красных цветов книпхофия и аккуратно слизывает нектар. Не рвет лепестки, не грызет, именно лакомится, переходя от цветка к цветку, словно гурман. Многолетние наблюдения подтвердили, это единственные крупные хищники в мире, которых зафиксировали за поеданием цветочного нектара. Настоящие пушистые пчелы, только с волчьими мордами. Самое удивительное, практической пользы от этого почти нет. Нектара слишком мало, чтобы он имел энергетическое значение для такого зверя. Поэтому вывод ученых оказался неожиданно простым и очень человеческим. Волкам просто нравится вкус, как нам, маленький десерт после сытного обеда. Причем у некоторых особей эта сладкая привычка выражена особенно сильно, и выглядят они при этом откровенно довольными. Этот ритуал существует лишь в одном уголке планеты и связан с уникальным союзом – местный волк и местное растение.
А приятный бонус – покрываясь пыльцой, волки становятся случайными опылителями. Обратите внимание на эти чуть испачканные пыльцой мордочки. Но разве не очаровательные сладкоежки? Представьте, съемочная площадка, Голливуд, вспышки камер, и Джонни Депп в перерыве спокойно сидит с альбомом и рисует. Кино для него никогда не было единственной формой творчества. Депп давно и искренне увлечен изобразительным искусством и собрал у себя дома более 200 работ великих мастеров, от Густав Климт до Энди Уорхол и Амедео Модильяни. Но самое интересное, он сам пишет картины. Годами, между съемками, Депп брался за кисть и бумагу, создавая портреты близких, друзей и людей, которыми восхищался. Долгое время это было исключительно личное пространство, о нем знали лишь самые близкие. Недавно актер представил акварельную серию «Let the Light In» — теплое, почти дневниковое возвращение к началу 2000-х, когда он жил с семьей на юге Франции. В серию вошли автопортрет «At the Light» и нежная работа «A Rose is a Rose is a Rose», посвященная дочери Лили Роуз Депп. Каждая работа выпущена тиражом 195 экземпляров и подписана лично Джонни Деппом. Живопись Деппа всегда о людях, оставивших след в его жизни. На первых выставках в Лондоне и Лос-Анджелесе он показывал портреты Элизабет Тейлор, Аль Пачино, Хит Леджер, Боб Дилан, как личное спасибо тем, кто вдохновлял его на протяжении лет. По подсчетам Daily Mail, одна из коллекций художника была продана примерно за $5,7 миллионов, а работа «A Rose is a Rose is a Rose» оценивается в $4609. Вполне, так сказать, комфортная цена для искусства с таким именем. А вы бы купили работу актера-художника? Юрию Гагарину на приеме у королевы Великобритании подали чай с лимоном. Выпив чай, он достал ложечкой лимон и съел его. Окружение было в недоумении. Поступок никак не вписывался в протокол. Но Елизавета II невозмутимо достала свой лимон и тоже съела. Присутствующие на приеме сделали то же самое. Инцидент стал прецедентом. С тех пор в присутствии Ее Величества можно съесть лимон, вынув его из своей чашки. Эффект Земмельвейса – это интересный феномен, когда люди отвергают новые знания или открытия, если они противоречат их устоявшимся убеждениям, даже при наличии убедительных доказательств. Название происходит от имени венгерского врача Игнаца Земмельвейса, который в середине XIX века работал в Венской больнице. Он заметил, что уровень смертности от послеродовой лихорадки был значительно выше в отделении, где работали студенты-медики, по сравнению с отделением, где работали акушерки. Земмельвейс выдвинул революционную для того времени идею. Он предположил, что студенты, которые проводили вскрытие, а затем шли принимать роды, переносили какие-то, так сказать, трупные частицы на своих руках. Он ввел обязательное мытье рук хлорной водой перед осмотром пациентов, и смертность резко снизилась с 10% до менее 1%. Однако медицинское сообщество того времени категорически отвергло его идеи. Врачи были оскорблены предположением, что их руки могут быть нечистыми. Теория микробов еще не существовала, и идея о невидимых патогенах казалась абсурдной. Земмельвейса высмеивали, и он умер в психиатрической лечебнице, так и не дождавшись признания своего открытия. Сегодня этот термин используется для описания тенденции людей отвергать новую информацию, которая противоречит их существующим представлениям, даже если эта информация подкреплена надежными данными. Это особенно актуально в науке, медицине и других областях, где новые открытия могут радикально менять устоявшиеся практики. Верблюд пьет как пресную, так и соленую воду. Он даже может пить воду из мертвого моря, и с ним ничего не случится.
Это происходит потому, что почки верблюда фильтруют воду, они отделяют ее от соли и превращают в пресную питьевую воду. Верблюд также ест колючки, и они не причиняют вреда его желудку или кишечнику, потому что его слюна растворяет колючки, превращая их в кислоту. У верблюда два века. Одно тонкое и прозрачное, другое толстое и мясистое. Когда в пустыне начинается песчаная буря, он закрывает прозрачное веко, чтобы песок не попал в глаза. Верблюд также может менять температуру своего тела. Когда ему холодно, его температура повышается, когда ему жарко в жаркой пустыне, температура его тела понижается. Качества, которыми обладает это прекрасное существо, впечатляют. Каждое лето на Уимблдоне лучшие теннисисты мира используют около 55 тысяч мячей. Но после финального свистка их история не заканчивается. Мячи передают защитникам природы, которые превращают их в уютные непромокаемые домики для мышей-малюток, одних из самых крошечных млекопитающих Британии. Эти зверьки страдают из-за уничтожения их естественной среды. В мячах вырезают небольшие входы и закрепляют их над землей. Такие капсулы идеально имитируют их природные круглые гнезда и при этом защищают малышей от хищников. Это удивительный пример того, как спорт и экология могут работать вместе. То, что могло стать обычным мусором, превращается в спасение для целого вида. В Семерипале обитает очень редкий меланистический тигр. Его темные полосы порой сливаются, создавая уникальный рисунок. Таких животных осталось совсем немного. Однако новые кадры с тигрятами вселяют надежду, что эта удивительная красота не исчезнет. Этим кадрам больше века. Тогда фотография была сложным и долгим делом. Громоздкая камера, штатив, стеклянные пластинки, длинная выдержка. Но люди все равно тратили время и ресурсы, чтобы запечатлеть котиков. Потому что и 100 лет назад всем было очевидно, без них жизнь теряет половину своей прелести. Дверь на кухню в одном из португальских монастырей. Высота 2 метра, ширина 32 сантиметра. Кто не проходил, тот не кушал, пока не пройдет. А вы какие-то диеты соблюдаете? Когда котенок формируется в утробе матери, пигмент, придающий окраску шерсти, появляется сперва в районе позвоночника, откуда в дальнейшем распределяется во все стороны по телу. Если к моменту рождения пигмент не распределится полностью, лапы и живот котенка останутся белыми. Вот откуда у кошек бывают белые носочки на лапках. За 44 прожитых года, половину из которых Чехов болел туберкулезом, унесшим его в могилу, писатель не только создал выдающиеся произведения, 20 томов всемирно прославленной прозы, но и успел сделать колоссально много. Построил 4 деревенские школы, колокольню, пожарный сарай для крестьян, дорогу на Лопасню, преодолевая пассивное сопротивление костного земства, надувательство подрядчиков, равнодушие темных крестьян. Поставил в родном Таганроге памятник Петру Первому, убедив Антокольского пожертвовать изваянную им статую городу и организовав ее отливку и бесплатную доставку через Марсельский порт. Основал в Таганроге общественную библиотеку, пожертвовав туда более 2000 собственных книг, и 14 лет непрерывно пополнял ее. Во время жизни в Мелехове ежегодно как врач принимал свыше 1000 больных крестьян совершенно бесплатно и снабжал каждого из них лекарствами. В качестве земского врача на холере один, без помощников, обслуживал 25 деревень. Совершил героическое путешествие на остров Сахалин, в одиночку сделал перепись всего населения этого острова, написал книгу «Остров Сахалин», доказав цифрами и фактами, что царская каторга – бездарное издевательство имущих и сытых над бесправной человеческой личностью. Помог тысячам людей,
Содержание многих из писем Чехову в каталоге собрания сочинений формулируется так: благодарность за полученные от Чехова деньги, благодарность за содействие в получении службы, благодарность за хлопоты о паспорте и так далее. В разоренном и обглоданном Мелехове посадил около 1000 вишневых деревьев и засеял голые лесные участки елями, кленами, вязами, соснами, дубами и лиственницами. На выжженном пыльном участке в Крыму посадил черешни, шелковицы, пальмы, кипарисы, сирень, крыжовник, вишни и прекрасный цветник. В записной книжке Чехов оставил такие строки: «Мусульманин для спасения души копает колодезь. Хорошо, если бы каждый из нас оставлял после себя школу, колодезь или что-то вроде, чтобы жизнь не проходила и не уходила в вечность бесследно». Рядом с кошкой происходит что-то древнее и безмолвное. То, что не нуждается в словах, но отзывается во всем теле. Дыхание, само собой, становится глубже, плечи мягче, а острые углы мыслей сглаживаются. Вы не стремитесь расслабиться, но чувствуете, как к вам возвращаются силы. Это не утешение, а тонкая настройка, устойчивое присутствие, которое учит вашу нервную систему возвращаться домой. Их неподвижность полна осознанности, а спокойствие намеренно. Находясь рядом, ваше тело начинает отражать этот ритм. Сердцебиение замедляется, дыхание выравнивается. Это пробуждение глубокой биологической памяти. Ваш организм узнает безопасность в их стабильности и невольно подстраивается под нее. Поэтому их общество целительно даже тогда, когда непонятно, что именно болит. Тело откликается раньше мысли. Ему напоминают, как быть без напряжения, как оставаться в настоящем, не будучи подавленным. В тишине рядом с ними нервная система вспоминает, что покой — это не цель, а исходное состояние, к которому можно вернуться. Это беззвучный диалог, разговор на языке тел, где спокойствие передается просто через присутствие. Ничего не нужно исправлять, только чувствовать, позволять и доверять. Возможно, это и есть их главный дар, не ласка и не игра, а тихое напоминание — вернуться к своему собственному естественному балансу. Сохраните это знание для дней, когда ум слишком шумит. Посидите с кошкой и позвольте телу вспомнить, кем оно было до того, как мир научил его суете. Британский пловец Роб Хойи наслаждался спокойным плаванием со своей дочерью у северного острова Новой Зеландии, когда в океане неожиданно произошло нечто необычное. Из ниоткуда появилась кучка дельфинов, плотно кружившая вокруг них и аккуратно подталкивая их к центру. Каждый раз, когда Роб пытался отплыть, 2 дельфина направляли его назад, настойчиво защищая, как будто спасали от невидимой угрозы. Опасность вскоре раскрылась. В этом направлении двигалась большая белая акула длиной почти в 3 метра. Мгновенно поведение дельфинов поменялось. Они шлепали хвостами по воде, стремясь скоординированными порывами образовать живую преграду, явно пытаясь запутать и прогнать хищницу. Почти 40 минут дельфины держали защитное формирование, отказываясь отпускать Роба и его дочь, пока акула окончательно не отступила. Только тогда они разомкнули круг, позволяя 2 пловцам добраться до безопасной зоны. Замечательная сцена была засвидетельствована несколькими пляжными путешественниками, благодаря которым и мы тоже являемся свидетелями того, как дельфины помогают и проявляют необычные оборонительные инстинкты для защиты людей от нападения. В центральной части Рыбинска, что в Ярославской области, действует официальный регламент. Все вывески только в дореволюционном стиле. Дерево, металл, ручная работа, шрифт XIX века. Никакой визуальной суеты. Темнокожие блондины – загадка, над которой бьются генетики много лет. В Меланезии живут удивительные чернокожие блондины.
Примерно четверть населения Меланезии в архипелаге Соломоновых островов имеет чрезвычайно необычную особенность – темную кожу в сочетании со светлыми волосами. Расположенный к востоку от Папуа-Новой Гвинеи, в Океании, архипелаг состоит из 1000 островов, где живет более полумиллиона меланезийцев. Они – обладатели самой темной в мире кожи за пределами Африки, но у многих на голове растут белокурые афро. Эта редкость будоражила умы ученых и экспертов по генетике долгие годы. До недавнего времени во всем винили наследственность. Якобы ген белокурости достался меланезийцам от европейских предков, британцев, немцев и австралийцев, сотни лет владевших островами. В XIX веке острова были под немецкой юрисдикцией. В 1893 году острова попали к Великобритании, а в начале XX века британцы совместно с австралийцами выращивали там кокосовые плантации. Но местные с версией про генетику не согласны, хотя она и кажется разумной. Они настаивают, что их белокурые волосы – это результат богатой рыбой диеты и воздействия солнца. Но обе теории далеки от истины. Застывшее во времени. Богомол возрастом 30 миллионов лет. Этот богомол прекрасно сохранился в безупречном куске доминиканского янтаря из олигоценового периода, возраст которого насчитывает 23-33,9 миллионов лет. Сам янтарь из вымершего дерева Хименаея протера, доисторического бобового дерева. Большая часть янтаря Центральной и Южной Америки добывается из его смолы. Янтарь из Доминиканской республики известен как доминиканская смола и отличается своей прозрачностью. Умнейший из актеров. До того, как начать кривляться во всем известной роли мистера Бина, британский артист Роуэн Аткинсон получил степень магистра в области электротехники в Оксфорде. Именно там он однажды попробовал себя в театральном кружке, что в итоге вылилось в полноценную карьеру. Аткинсон обладает выдающимся интеллектом, его IQ 178, что выше большинства ученых. Несмотря на то, что на экране он зачастую предстает в амплуа неуклюжего дурачка, в реальной жизни Роуэн является гением. Благодаря образу мистера Бина актер сколотил состояние в $200 миллионов, превратив молчаливого простачка в мировую легенду. Он известен своим пристрастием к автомобилям. У Аткинсона имеется большая коллекция дорогих машин. Том Круз – самый дорогой актер в мире. Мальчик с кривыми зубами стал символом успеха и заработал за всю карьеру более $3 миллиардов. В юности семья Тома была бедна и часто меняла место жительства. Ему пришлось сменить 10 школ, где он стал объектом насмешек и избиений со стороны сверстников из-за дислексии. Том не мог нормально читать. Дома было не лучше. Отец-тиран мог избивать Круза без причины. Но маленький Том не сдавался и в 14 лет решил стать актером. Чтобы попасть в индустрию Голливуда, Том бесконечно посещал кастинги, но ему доверяли лишь небольшие роли. Первым его по-настоящему успешным фильмом стал «Топ Ган», за который он получил гонорар в размере $2 миллионов. А всего через 10 лет он установил рекорд и получил за первую миссию невыполнима уже $70 миллионов. С тех пор карьера влиятельного актера остается на недосягаемой высоте. В 2022 году за продолжение «Топ Гана» ему заплатили целых $100 миллионов. Том Круз прошел непростой и длинный путь от неуверенного мальчика до короля экрана. Он икона упорства и воли к победе, который на своем примере доказал, что все возможно для того, кто прямо идет к своей мечте. Майкл Уирски только что завершил 15-летний брак, был безработным и едва сводил концы с концами, перебиваясь случайными подработками. Однажды он купил билет Mega Millions на заправке в Нью-Джерси, потерял его, и кто-то из незнакомцев вернул. Спустя несколько дней
он забрал один из крупнейших джекпотов в истории штата. От полного дна до миллионера за одну ночь. Фотограф дикой природы Джо Нилли запечатлел 2 пчел, которые сладко спали в цветке. Если пчелы не успевают вернуться в улей, то ложатся в уютном месте и сцепляются лапками. Я подошел и стал наблюдать. Пчел становилось все больше, но все они постепенно усаживались каждая на свой цветок. Наконец все цветки оказались заняты, осталась только одна пчела. Она подлетела к занятому цветку, в котором неподвижно сидела другая пчела, и залезла внутрь. Я видел, как она там неловко толкалась, словно пьяная, и, наконец, улеглась рядом с соседкой. Немецкий изобретатель Артур Фишер, автор почти 1136 патентных заявок, по этому показателю он обошел Томаса Эдисона, у которого их всего лишь 1093, позирует с увеличенными копиями своего главного творения – пластикового дюбеля с раскрывающейся распоркой, который в немецком именуется в его честь – Фишер-дюбель. Патент был подан в 1958 году. Также Фишер известен как автор системы синхронной фотовспышки, детского конструктора Фишер Техник, любопытный конкурент Лего, медицинской оснастки для фиксации поломанных костей, а также машинки для аккуратного открытия яиц, сваренных всмятку. Фламинго по имени Андес уже в почтенном возрасте, ему 14 лет. Недавно он начал хромать, и ветеринары выяснили, что его суставу нужна поддержка. Для Андеса изготовили индивидуальный ортез нежно-розового цвета. Эта легкая конструкция помогает правильно распределять нагрузку и не допускать осложнений. Теперь Андес снова может гулять и важно вышагивать по вольеру, оставаясь настоящим розовым джентльменом. Почему Австралия – это почти одна большая пустыня, а Южная Америка – сплошные джунгли, хотя они на одних широтах? Если посмотреть на карту, Австралия и Южная Америка лежат примерно на одном уровне относительно экватора, но разница между ними огромная. В Австралии засуха и пески, в Южной Америке буйные леса Амазонии. Почему так? Дело не только в широтах, но и в рельефе. Главное отличие – горы. Австралия – самый старый и плоский материк. Ее горы давно разрушились, их высоты не хватает, чтобы ловить влагу из атмосферы, поэтому большая часть континента – это засушливые территории и пустыни. Дождевые облака проходят мимо, и только побережья получают хоть немного осадков. А вот Южная Америка защищена мощной системой Анд. Они тянутся почти на 9000 километров и достигают высоты до 7000 метров. Это одна из самых молодых и активных горных цепей планеты, и она отлично работает как климатический барьер. Облака с Атлантики несут влагу. Когда они доходят до Анд, их поднимает вверх, и влага выпадает в виде дождя. В результате восточная часть континента влажная и плодородная. Здесь формировался бассейн Амазонки, один из самых дождливых и богатых на жизнь регионов мира. А на западной стороне Анд, куда облака уже не добираются, находится самая сухая пустыня на планете – Атакама. И она тоже лежит на тех же широтах, что и Австралия. Итог. Не только широта влияет на климат, но и рельеф. Горы могут превращать засушливую территорию в зеленый рай или, наоборот, перекрывать доступ дождям и превращать все в пустыню. Стрижи максимально близко приблизились к тому, чтобы стать первыми животными, которые никогда не садятся на землю. Крепкие мышцы, идеально отточенная аэродинамика и относительно большие крылья позволяют им не просто летать, жить в воздухе. Они могут не касаться земли до 9 месяцев в году. Пернатые питаются, спят и ищут себе пару на лету. Единственное, что тянет их к земле, это необходимость откладывать яйца. Но, может быть, когда-нибудь они сумеют преодолеть и эту преграду?
Ученый, который попытался создать рай и стал свидетелем его гибели. В 1968 году американский этолог Джон Келхун провел эксперимент «Вселенная-25», в котором создал идеальные условия для жизни мышей. Еда, вода, комфорт, безопасность, чистота и полное отсутствие угроз. Загон был рассчитан на 3840 особей, и в него поселили 4 пары мышей. Популяция быстро росла, и вскоре начала проявляться социальная деградация. Молодые самцы становились жертвами агрессии, теряли интерес к защите и размножению. Самки начинали убивать своих детенышей и становились отшельницами. Появился тип красивых мышей. Они не размножались, не конфликтовали и только ухаживали за собой. Рождаемость падала, смертность росла, и к 1780 дню умерла последняя мышь. Эксперимент показал, что в условиях изобилия и отсутствия вызовов общество теряет способность к выживанию и разрушает само себя. Рай обернулся концом. Книжный магазин на краю обрыва. В китайском округе Хэчи, Гуанси-Джуанский автономный район, открылся уникальный книжный магазин, встроенный прямо в скалу на краю 300-метрового обрыва. Необычное архитектурное решение уже привлекло внимание туристов. Магазин начал работу в мае 2025 года и всего за несколько месяцев принял более 100 тысяч посетителей. Здание построено из дерева и стекла, а книжные полки частично вырезаны прямо в скале. Днем пространство заливается естественным светом, а вечером включается мягкая подсветка, создающая иллюзию парящего в небе замка. Ассортимент магазина включает литературу по искусству, философии и истории. Для посетителей предусмотрены лаунж-зоны и кофейня с панорамным видом на горный ландшафт и пропасть. Проект является частью программы по развитию туристической зоны Мьяньхуа-Тянькэн, региона, известного своими живописными карстовыми воронками и горными пейзажами. Еврейская семья Карновски, эмигрировавшая из Литвы в США, пожалела 7-летнего мальчика и привела его в свой дом. Изначально ему была дана работа по дому, чтобы накормить этого голодного ребенка. Там он остался и ночевал в этом еврейском семейном доме, где впервые в жизни к нему относились с добротой и нежностью. Когда он ложился спать, миссис Карновски пела ему русскую колыбельную, которую он пел вместе с ней. Позже он научился петь и играть несколько русских и еврейских песен. Со временем этот мальчик стал приемным сыном этой семьи. Карновски дали ему денег на покупку его первого музыкального инструмента, как это было принято в еврейских семьях. Они искренне восхищались его музыкальным талантом. Позже, когда он стал профессиональным музыкантом и композитором, он использовал эти еврейские мелодии в таких композициях, как «Больница святого Иакова» и «Иди вниз, Моисей». Маленький черный мальчик вырос и написал книгу об этой еврейской семье, которая усыновила его в 1907 году, и с гордостью свободно говорил на идиш. В память об этой семье и до конца своей жизни он носил звезду Давида и говорил, что в этой семье он научился жить настоящей жизнью и решимостью. Этого маленького мальчика звали Луи Армстронг. Гигантский пчелиный улей. Этот улей находился в деревне Лиес в Нидерландах. Это самый большой открытый для наблюдения улей в мире. Считается, что крупная колония в улье насчитывает 60 тысяч пчел. Здесь живет более 250 тысяч. Вокруг улья сейчас создан музей пчеловодства. Причем он полностью на голландском языке. Владелец музея, опытный пчеловод, отказывается учить английский и переводить свои материалы. Это Хильда. Ей около 60 лет. У нее почти нет зубов. И она жила 2000 лет назад в Шотландии. По меркам Железного века она прожила невероятно долгую жизнь. Большинство женщин тогда умирали примерно к 30-35 годам. Самый важный факт – она почти полностью потеряла зубы.
В дикой, жестокой древности это был бы приговор. Но Хильда не умерла от голода. Значит, ее кормили мягкой пищей, за ней ухаживали, о ней заботились годами. Это не случайная помощь, это системная поддержка. Ученые считают, что она могла быть старейшиной, целительницей или хранительницей знаний. В кельтских обществах пожилых женщин не списывали со счетов, их уважали. Возраст был не слабостью, а статусом. Реконструкция лица поражает сильнее любых цифр. Добрые морщины, спокойный взгляд, мягкая улыбка. Она выглядит так, будто сейчас предложит вам горячий суп или начнет рассказывать историю из своей молодости. И Хильда не исключение. Археология знает десятки случаев, когда древние общества годами ухаживали за больными, инвалидами и стариками, еще задолго до медицины, религии и социальных институтов. Вывод простой. Сочувствие, забота и уважение к слабым – не изобретение цивилизации. Это базовая человеческая настройка, которой уже сотни тысяч лет. Иногда прошлое оказывается не жестче нас, а человечнее. Сон длиною в жизнь. Она уснула на 20 лет после ссоры с мужем еще в СССР. Что случилось после пробуждения с Надеждой Лебединой? Молодая 34-летняя женщина, расстроенная семейными неурядицами, после очередной ссоры с мужем долго плакала и заснула в спальне у дочери, а на утро не смогла проснуться. Эта невероятная история началась в 1954 году в СССР, в одном из небольших городков Днепропетровской области. Приехавшие врачи констатировали летаргический сон. Никто и предположить тогда не мог, что он растянется на долгие 20 лет, побив все немыслимые рекорды. Непростая жизнь Надежды Лебединой. У Надежды Лебединой, так звали женщину, проспавшую в летаргическом сне долгие 20 лет, была непростая жизнь. Она родилась и выросла в небольшом селе Могилеве Днепропетровской области. Пережила голод после того, как в 1930-х годах их семью раскулачили, а когда вышла замуж и родила ребенка, началась Великая Отечественная война. Муж ушел на фронт, Надежда, чтобы прокормить ребенка, перебралась в город, устроилась на работу в пожарную охрану. Но на этом ее беды не кончились. Вскоре из-за болезни она потеряла сына, а потом получила похоронку на мужа. После войны Надежда вновь вышла замуж, родила дочь, но ее второй муж Виктор Лебедин оказался любителем выпить, часто устраивал скандалы в семье, случалось, что поднимал на жену руку. Надежда часто плакала, хотела уйти от мужа, но не решалась сделать это из-за дочери. Тем более, когда муж был трезв, проявлял заботу о маленькой Валентине, и девочка тянулась к отцу. После очередной ссоры с мужем Надежда ушла в детскую комнату. Сначала уложила дочь спать, а потом долго плакала и не заметила, как заснула сама. Однако утром она не проснулась, как обычно. Не произошло это и ближе к обеду. Сначала муж, решив не беспокоить супругу, отвел дочь в детский сад, а потом, обеспокоенный ее необычайно долгим сном и тщетными попытками ее разбудить, вызвал скорую. Приехавшие врачи были озадачены необычным состоянием пациентки. Она дышала и проявляла все признаки жизни, но совершенно не реагировала на происходящее вокруг и не просыпалась. Врачи никогда не сталкивались с подобным явлением, поэтому отвезли Надежду в Днепропетровск, в психиатрическую клинику при медицинском институте. Хотя их предположительный диагноз «летаргический сон» оказался правильным и был подтвержден врачами клиники. После безуспешных попыток привести пациентку в сознание, ее поместили в отдельную палату, обеспечили искусственным питанием и установили за ней круглосуточный контроль. При медицинском осмотре консилиумом врачей никаких патологических изменений у спящей женщины обнаружено не было. Пульс оставался стабильным, температура была несколько ниже нормы, но в пределах, обеспечивающих нормальную жизнедеятельность.
Тогда врачи обратились за помощью к московским специалистам. Доктор Павлов, который прежде наблюдал за пациентом Качалькиным, также пребывающим в летаргическом сне, писал, что пациент, находящийся в таком состоянии, может иногда вставать и садиться, держа глаза закрытыми. Но, как позже выяснилось, Качалькин страдал тяжелой формой шизофрении, а его сон стал реакцией на болезнь. Однако врачи Надежды Лебединой, не разобравшись в ситуации, ошибочно поставили ей второй диагноз – шизофрения. В течение 4 лет Надежда находилась в психиатрической клинике. Все это время за ней ухаживала ее мать. Наконец, потеряв всякую надежду на то, что дочь проснется, она забрала ее домой. Через год после этого скончался супруг Надежды, и их дочь Валентину пришлось отдать в интернат, так как пожилой женщине было трудно ухаживать за Надеждой и воспитывать внучку. Когда она состарилась, а внучка подросла, забота о Надежде легла на ее плечи. Ей также помогала сестра Надежды, Анастасия. Они решили провести еще одно обследование, но врачи не обнаружили никаких патологий у спящей женщины и только разводили руками, посоветовав им определить Надежду в дом инвалидов, но Валентина и Анастасия отказались. Чудо произошло, когда не стало состарившейся матери Надежды. После похорон сестра, зайдя в комнату к спящей женщине, увидела, что она лежит с открытыми глазами и плачет. Надежду тут же доставили в психиатрическую клинику Днепропетровска, откуда ее выписали много лет назад. Проснувшись, она первым делом спросила, что с мамой, и не могла поверить, что спит уже 20 лет. Она была уверена, что заснула только вчера, и говорила, что ей приснилось что-то очень плохое. Позже она вспомнила, что во время сна многое слышала и ощущала присутствие близких людей. Удивительно, но женщине потребовалось всего 2 недели, чтобы привыкнуть к новой жизни и осознать, что с ней произошло. Она узнала свою дочь, которая к тому времени уже стала молодой женщиной. Врачи провели с ней много времени и вынуждены были снять поставленный ранее диагноз шизофрении. Они пришли к выводу, что причиной летаргического сна стало сильное эмоциональное потрясение, которое испытала женщина. Такое же потрясение, связанное со смертью матери, привело к ее пробуждению. Но больше всего их удивило отсутствие пролежней у женщины, которая 20 лет провела в неподвижном состоянии. Женщина быстро восстанавливалась, заново училась ходить и питаться обычной пищей. Проснувшись, она выглядела так же молодо, как и прежде, но затем начала быстро стареть. Буквально на глазах врачей у нее каждый день появлялись новые морщины, сидели волосы. Биологические часы работали стремительно. Когда Надежда через несколько месяцев покинула клинику, она уже выглядела на свои 54 года. В 1980 году в Луизиане одна инженерная ошибка превратила спокойное озеро Пиньер в настоящий апокалипсис с водоворотом, водопадом и перевернутой физикой. Инженеры компании Texaco бурили скважину рядом с озером и из-за ошибки в координатах даже не подозревали, что находятся прямо над соляной шахтой глубиной около 400 метров. Когда 35-сантиметровое сверло пробило потолок шахты, все сначала выглядело как обычная техническая неполадка, но через минуты озеро начало утекать под землю. Пресная вода мгновенно растворяет соль, маленькое отверстие стало расширяться с бешеной скоростью. В озере образовался гигантский вихрь, который засосал буровую вышку, 11 барж, деревья, доки и целые куски берега. Озеро глубиной всего 1-2 метра превратилось в гигантский сифон. Под землей в это время более 50 шахтеров оказались в ловушке. По туннелям понесся ураганный ветер, вытесняемый водой воздух. К счастью, эвакуация была отработана идеально. Людей поднимали на поверхность буквально в последние секунды, когда вода уже доходила до ног. Никто не погиб. Но дальше стало еще сюрреалистичнее. Канал, по которому вода обычно стекала из озера в Мексиканский залив, изменил направление. Из-за мощного вакуума океан начал течь обратно в озеро, образовав временный водопад высотой около 50 метров, один из крупнейших, когда-либо возникших случайно. Через 2 дня хаоса система стабилизировалась.
Шахта полностью затопилась, и 9 из 11 барж внезапно вылетели обратно на поверхность, словно пробки из бутылки, под давлением сжатого воздуха. Эти кадры до сих пор считаются одними из самых сюрреалистичных в истории техногенных катастроф. Экосистема изменилась навсегда. Озеро Пиньер стало соленым и местами углубилось до 60 метров. Пресноводная рыба исчезла. Ее место заняли морские виды из Мексиканского залива. То, что было тихим местом для рыбалки, превратилось в кусок океана посреди суши. Компании выплатили десятки миллионов долларов компенсаций, шахту навсегда закрыли, а сам инцидент до сих пор изучают на инженерных факультетах как пример того, насколько хрупок баланс между человеком и природой. И да, при всем этом не погиб ни один человек. Иногда это звучит как фантастика, но это реальная история. Камень на могиле Булгакова – это камень с могилы Гоголя. Первоначально на могиле Николая Гоголя на монастырском кладбище находился камень, получивший прозвище Голгофа из-за сходства с Иерусалимской горой. После решения о ликвидации кладбища при перезахоронении писателя на новом месте на его могиле установили бюст. Сам же камень впоследствии был перенесен на могилу Михаила Булгакова по инициативе его жены. В этом контексте особенно примечательны слова Булгакова, которые он неоднократно обращал к Гоголю. «Учитель, укрой меня своей чугунной шинелью». Тест с наклоненным стаканом. В середине XX века психологи Жан Пиаже и Бербель Инхельдер использовали тест с наклоненным стаканом, в котором нужно было правильно обозначить уровень воды. Позже Фреда Рибельски обнаружила, что многие взрослые студенты не справляются с заданием, чаще проводя линию параллельно дну вместо горизонтальной. При этом в типовых исследованиях ошибались около 15% юношей и 32% девушек, и этот результат неоднократно воспроизводился в разных вузах. Коати, также известный как бразильский трубкозуб. В 2008 году пользователь Википедии внес в статью о зверьке коати шутливую правку, добавив формулировку, также известный как бразильский трубкозуб. Несмотря на то, что коати относятся к семейству енотовых и обитают в Америке, а трубкозубы встречаются исключительно в Африке, правка долгое время оставалась незамеченной. Автор рассчитывал, что ошибку быстро исправят, однако произошло обратное. Вымышленное название разошлось по десяткам сайтов, включая The Independent и Daily Mail, и даже попало в учебник Чикагского университета. В самой Википедии бразильский трубкозуб был подтвержден ссылкой на The Telegraph. Лишь в 2014 году, после разоблачающей публикации в The New Yorker, это упоминание было удалено из статьи о коати. Как Джордж Уиллинг выдумал Айдахо. Когда Конгресс США в начале 1860-х годов подбирал название для новой территории в районе скалистых гор, политик Джордж Уиллинг предложил вариант Айдахо, утверждая, что на языке шошонов это означает «восход солнца над горами», по другим версиям «жемчужина гор». Позднее выяснилось, что Уиллинг выдумал это слово, и в итоге территория получила название Колорадо. Тем не менее, название уже вошло в обиход. Один из городов региона был назван Айдахо-Спрингс, такое же имя получил пароход, построенный на реке Колумбия, а затем и округ Айдахо в составе территории Вашингтон. Спустя некоторое время из этого округа была образована отдельная территория, и название впоследствии закрепилось за одноименным штатом. Ресторан «Красти Краб», в котором работает губка Боб, срисован с ловушки для лобстеров. Существование фотографической памяти не доказано наукой. Пчелиные матки,
к старости лысеют. В фильмах «Звездные войны. Эпизод 2. Атака клонов» и «Гарри Поттер и тайная комната» есть две сцены с одинаковым саундтреком. Предполагается, что так получилось по ошибке. Костная ткань полностью регенерирует примерно за 10 лет, то есть раз в десятилетие вы получаете совершенно новый скелет. Правда, с возрастом этот процесс замедляется. У Цзэ-Тянь начала путь при дворе как наложница императора династии Тан, а в итоге стала единственной женщиной в истории Китая, официально занявшей императорский трон. В 690 году она сместила с престола собственного сына, провозгласила династию У-Чжоу и стала императрицей. Фактически, она правила Китаем около 40 лет. Швейцарская гвардия – вооруженные силы Ватикана, состоящие исключительно из граждан Швейцарии. Она была основана в 1506 году по приказу папы Юлия II, выбравшего швейцарских солдат как одних из самых надежных и боеспособных в Европе. Сегодня швейцарская гвардия считается старейшей армией в мире, сохранившейся до наших дней. Древние географы знали, что Земля — шар, но вели активные споры, есть ли население на противоположной стороне планеты. Предполагаемых жителей той стороны называли антиподами. С 31 октября 2000 года в космосе постоянно, в любое время, находится как минимум один человек. В некоторых городах и населенных пунктах США действует комендантский час для несовершеннолетних, например, в Лос-Анджелесе, Чикаго, Вашингтоне, Далласе и Новом Орлеане, согласно которому подросткам запрещено находиться на улице, как правило, с 11 вечера до 6 утра. Антропологи никогда не находили ни одного общества, в котором левши ценились бы больше, чем правши. Скорее наоборот. На стенах хоккейных арен устанавливают специальные микрофоны, которые улавливают звуки, издаваемые игроками во время игры. Затем эти звуки добавляют в трансляции матчей. Абба – название известной шведской компании по консервированию рыбы, основанной в 1838 году. Когда шведская поп-группа Абба вела переговоры с владельцами фабрики о праве использовать это имя, в компании заявили: «Хорошо, при условии, что нам не будет стыдно за то, что вы делаете». На месте бывшего ВТЦ в Нью-Йорке археологи обнаружили парусник времен войны за независимость США, находившийся на глубине около 6 метров. Ученые обнаружили, что медоносные пчелы становятся пессимистичными и теряют интерес к тому, что обычно доставляет им удовольствие, если их энергично встряхивать в течение минуты. Во время прогулки с собакой Жорж де Мистраль обратил внимание на головки репейника, которые цеплялись за ее шерсть. Рассмотрев их под микроскопом и увидев крошечные крючки, он пришел к идее застежки-липучки. На ее создание у инженера ушли годы экспериментов, в ходе которых он понял, что лучше всего липучки изготавливать из нейлона. Марсоход НАСА Perseverance обнаружил на Марсе полосатый камень-зебру, не похожий ни на один из ранее найденных на планете. Итальянская мафия зарабатывала огромные деньги на поставках в США поддельного оливкового масла. Это было так же прибыльно, как торговля запрещенными веществами, но куда менее рискованно. Слово «экзопланета» происходит от древнегреческого «экзо» — «вне» и означает «планета, находящаяся вне Солнечной системы»,
внесолнечная планета. В 2013 году сначала в рамках государственной программы, а потом и благодаря частным инициативам, гражданам Дубая, пытающимся похудеть, полагался 1 грамм золота за каждый сброшенный килограмм. Во Франции закон запрещает пользоваться мобильным телефоном как за рулем автомобиля, который движется, так и в припаркованном на обочине, даже если двигатель заглушен. В Западной Европе в XVI-XVII веках считалось, что купание и пар открывают поры для попадания заразы, поэтому мыться значит подвергать здоровье риску. Самки шимпанзе в детстве играют в дочки-матери. Они находят палки размером с детеныша, носят их на руках, баюкают, укладывают в постель и поют песенки. Исследование показало, что шутить о трагедии, не рискуя вызвать гнев общественности, можно через 36 дней после того, как трагедия произошла. Для продвижения игры Assassin's Creed Black Flag компания Ubisoft профинансировала эксгумацию, тестирование ДНК и реконструкцию лица знаменитого пирата XVIII века Амаро Парго. Извержение вулкана отнюдь не редкое событие. На Земле извергается 50-60 вулканов в год, то есть примерно по вулкану в неделю. Эффект сломанного эскалатора. Кратковременное головокружение и ощущение дисбаланса, возникающее у человека, входящего на неработающий эскалатор, даже если он точно знает, что эскалатор не движется. Геном вируса бешенства кодирует всего 5 белков, но после появления симптомов вероятность смерти приближается к 100%. Для сравнения, вирус SARS-CoV-2, вызывающий COVID-19, кодирует около 25 белков. При этом смертность от COVID-19 в среднем составляет менее 1% и значительно варьируется в зависимости от возраста и состояния здоровья. В слюне летучих мышей-вампиров содержится белок, который предотвращает свертывание крови и позволяет им пить столько, сколько им нужно. Это вещество называется дракулин. Первое в истории упоминание Бухареста, столицы Румынии, относится к 1459 году, когда цитадель Бухареста стала резиденцией графа Влада Цепиша, также известного как Влад Дракула. Если Южная Корея вступит в войну, ее армия будет подчиняться генералу армии США из командования Объединенных сил, а не президенту или другому корейцу. Последним президентом США, у которого родился ребенок во время пребывания в должности, был Гровер Кливленд. Его жена Фрэнсис родила дочь Эстер в 1893 году. Кстати, Эстер также является единственным ребенком президента, появившимся на свет в Белом доме. «Остановился» было последним словом знаменитого британского хирурга и анатома XVIII века Джозефа Генри Грина. В этот момент он прощупывал собственный пульс. Под воздействием солнечного света человеческая кожа вырабатывает витамин D и серотонин. Невролог, который изобрел лоботомию, Антонио Эго Шмониш, получил Нобелевскую премию за эту процедуру, сегодня считающуюся одной из величайших ошибок медицины. В Древнем Риме игристое нередко пили с поджаренным хлебом, тостом, считая, что он улучшает вкус напитка и полезен для здоровья. От этой практики и произошла традиция поднимать тост. Пульсоксиметры, устройства, измеряющие уровень кислорода в крови, дают неточные показания у людей с темным цветом кожи.
Американская кантри-певица Долли Партон в 2016 году провела телемарафон, где собрала около $9 миллионов в свой фонд My People Fund. Фонд в течение 6 месяцев выплачивал по $1000 более чем 900 семьям, пострадавшим от лесных пожаров. В 2018 году Партон была отмечена наградой ФБР за помощь пострадавшим. Потомки Чингисхана правили разными частями Средней Азии 700 лет подряд, пока в 1920-1930-х годах эти земли не стали территорией Советского Союза. Пирс Броснан выполнил прием Геймлиха и спас Хэлли Берри, когда она подавилась инжиром и начала задыхаться во время съемок любовной сцены на площадке фильма «Умри, но не сейчас». Если бы все ныне живущее население Земли одновременно оказалось в Мировом океане, уровень воды в нем поднялся бы на 0,3 сантиметра. Франклин Рузвельт был единственным президентом США, избранным на 3-й и затем на 4-й срок, и находился у власти более 12 лет во время Второй мировой войны. После его президентства была принята 22-я поправка, ограничившая пребывание президента 2 сроками, независимо от того, подряд или с перерывом. Акулы пережили все 5 крупных массовых вымираний на Земле. Из 10 крупнейших по населению городов мира только 3 расположены не на азиатском континенте – Сан-Паулу, Мехико и Каир. Поскольку белый шоколад производится только из масла, то есть жира какао-бобов, без твердых веществ какао, фактически это вообще не шоколад. В 2006 году авиакомпания Alitalia по ошибке указала цену билета бизнес-класса из Торонто на Кипр – $39 вместо 3900. В течение нескольких часов более 2000 человек приобрели билеты, и компании пришлось выполнить условия контракта, что обошлось ей в $7,2 миллиона. Роща панда в США – единый живой организм, тополь осинообразный, с идентичными генетическими маркерами и общей корневой системой. Панда занимает 43 гектара, весит около 6000 тонн, считается самым тяжелым известным организмом, а ее возраст оценивается в 80 000 лет. Китайский император Цинь Ши Хуанди избежал покушения на себя, бегая от убийцы вокруг столба, пока не сообразил, как ему отбиться от него. В 2018 году Microsoft создала подводный центр обработки данных в металлическом цилиндре, заполненном серверами, который охлаждался океанской водой. От частого сидения на кошельке, лежащем в заднем кармане, может снизиться чувствительность в ноге и даже развиться паралич. В медицине это называется неврит бумажника. Вице-президент США Уильям Кинг принял присягу на Кубе в 1853 году, поскольку был слишком болен, чтобы отправиться в Вашингтон, и стал единственным среди президентов и вице-президентов США, кто принимал присягу за пределами страны. Менее чем через месяц он умер, так и не приступив к службе в Вашингтоне. В Японии с 1600-х годов используются маски для лица из птичьего помета. Они богаты ферментами и имеют отшелушивающий эффект. Однажды Мадонна сама выложила пиратскую копию своего альбома American Life в файлообменной сети. Но каждый трек представлял собой зацикленную запись, в которой она ругалась на скачивающих. В ответ хакеры взломали ее официальный сайт и выложили там настоящий альбом. Прозвище женской сборной Австралии по футболу – Матильды. Матильда – самое популярное женское имя в Австралии.
Высовывание языка часто используется в качестве приветствия в традиционной тибетской культуре, являясь знаком уважения или согласия. В ЮАР до 1976 года не было телевидения. Глория, сияющий радужный ореол, который на Земле можно увидеть в тумане или облаках, существует и на Венере. Ученые зафиксировали это явление с помощью приборов миссии Венера-Экспресс. Самая старая дикая птица в мире, самка альбатроса по имени Wisdom, мудрость, в 2024 году в возрасте 74 лет в очередной раз вернулась на родной атолл Мидуэй и отложила яйцо. Китайцы съедают более 90% всех раков, употребляемых в мире. Слева губной желобок, по-научному фильтрум, а справа уздечка или френум. Ураган Ленни, или Ленни неверный путь, случившийся в Атлантике в 1999 году, был единственным ураганом, двигавшимся в направлении, противоположном обычному. Стив Балмер, бывший генеральный директор Microsoft, известный своим буйным характером, так много кричал на своих сотрудников, что в конце концов ему пришлось сделать операцию на голосовых связках. Гипертимизия или гипертимистический синдром – это редкая способность человека помнить практически всю свою жизнь в мельчайших подробностях, то есть обладать исключительной автобиографической памятью, воспроизводя события вплоть до дня недели и мелочей. Большой барьерный риф в Тихом океане – крупнейшее естественное образование на Земле, его даже видно из космоса. Этот коралловый риф является домом для тысяч живых существ и считается одним из красивейших чудес природы. В одном африканском племени есть правило. В племени есть человек на определенной должности. Название должности – официальный лентяй. Этому человеку не надо заниматься никакой физической работой, все, что он делает, это бездельничает. Более того, он может зайти в любую хижину и взять любую вещь, которая ему понравится, может съесть всю еду в племени или плюнуть в общий котел, может любому дать в лоб, и ему нельзя дать сдачи, ибо табу. Но на самом деле этот официальный лентяй ничего подобного не делает и вовсе не из человеколюбия. Знаете почему? Должность выборная на 1 год. Избранник думает о последствиях. В следующем году официальным лентяем может стать кто-то из тех, кого он обидел, и тогда тот его вообще будет бить каждый день. И все племя старается не обижать друг друга, мало ли кто из них в следующем году может стать лентяем. В результате, не имея никакого репрессивного и контрольного аппарата, племя полностью обеспечивает себе внутренний порядок. А вы говорите «дикари». Хуяк, он же куяк, общее название монгольских доспехов из твердых материалов времен Тимучина и позднее. Монгольский хуяк имел ламеллярную, ламинарную или комбинированную структуру. Зачастую его в источниках именуют панцирем. Известны различные вариации доспехов. От хатагу-дегель, ватного халата с элементами бронирования, до худы-суту-хуяк, ламеллярных китайских доспехов. От дегеля позже произошел русский тегеляй, один из самых распространенных видов брони Великого княжества Московского и в годы царствования Иоанна IV Грозного. Бразильская тюрьма использует гусей в качестве охранников, и это, на удивление, эффективно, потому что гуси крайне агрессивны. 15 лет назад тюрьма заменила сторожевых собак на гусей, и с тех пор там не было ни одного побега. Сотрудники тюрьмы объясняют, что охранные собаки требуют много работы, их нужно тренировать, их можно подкупить, им нужно много внимания, и они обходятся дорого.
Гуси же, напротив, по своей природе злобные, очень территориальные и постоянно настороже. Гусей размещают по внешнему периметру тюрьмы, и если кто-то попадает на их территорию, они приходят в ярость, поднимают страшный шум и сразу же оповещают охрану. Гуси настолько эффективны, что Китай даже использовал армию из 500 гусей для патрулирования около 300 миль границы, чтобы помочь остановить нелегальную иммиграцию. Шотландия и Ирландия – родина рыжих. Да-да, именно там живет самая большая концентрация рыжеволосых людей на планете. Около 10-13% населения Шотландии и Ирландии имеют естественный рыжий цвет волос. Это самая высокая доля в мире. Для сравнения, в глобальных масштабах рыжие встречаются менее чем у 2% людей. Почему так много рыжих? Секрет в генах. Рыжие волосы – результат вариации гена MC1R, который также влияет на светлую кожу и чувствительность к солнечному свету. Именно поэтому рыжие так легко светятся даже в пасмурную погоду. Кажется, сама природа решила дарить каплю солнечного тепла там, где его порой так мало. Рыжие словно кусочек солнца, который никогда не теряется в тумане и дожде. Кроме волос, многие обладатели рыжего имеют светлую кожу и веснушки, более высокую чувствительность к боли, уникальный окрас бровей и ресниц от медово-золотого до ярко-рыжего. Так что если вы видели много рыжих в Эдинбурге или Дублине, это не совпадение. Это география, генетика и капелька магии северного солнца. А у вас есть знакомые рыжие? Натуральный блонд – крайне редкое явление. Примерно к 10-летнему возрасту волосы большинства белокурых детей темнеют. Среди взрослого населения мира натуральных блондинов и блондинок лишь около 1,8%. Но это в глобальном масштабе, с учетом жителей Китая, Индии и всей Юго-Западной Азии, а также Африки и Южной Америки, почти поголовно темноволосых. Страны-лидеры по количеству блондинов – Финляндия, вслед за Финляндией идут Норвегия, Швеция, Исландия и Эстония. Светлые волосы издавна символизировали чистоту, целомудрие и непорочность. При иммиграции в США в 1939 году физику Энрико Ферми пришлось проходить стандартный тест на умственную полноценность, обязательный для всех иммигрантов. Нобелевского лауреата попросили сложить 15 и 27. Как вспоминала супруга ученого Лаура в книге «Атомы у нас дома», Ферми подошел к задаче ответственно и медленно и с гордостью ответил 42. После успешного решения второго примера 29 делить на 2, физик был официально признан достаточно развитым для въезда в страну. Сон буквально очищает мозг. Во время глубокого сна в мозге расширяется межклеточное пространство примерно на 60% по сравнению с бодрствованием. Это облегчает циркуляцию спинномозговой жидкости, которая проникает глубже в ткани и вымывает накопленные за день метаболические отходы, включая бета-амилоиды, связанные с риском болезни Альцгеймера. Мирный – город в Якутии, расположенный на территории вечной мерзлоты. Своим основанием населенный пункт был обязан открытию здесь в 1955 году одного из крупнейших в мире алмазных месторождений – кимберлитовой трубки «Мир». Исландия – одна из немногих стран в мире и единственный член НАТО, не имеющий постоянной армии. Только 5% диких крольчат доживают до взрослого возраста. Низко висящие игрушки над кроваткой могут навредить зрению ребенка. Игрушки, постоянно висящие прямо над кроваткой младенца, могут навредить зрению. Если расстояние до них меньше 30 сантиметров, это повышает риск косоглазия и перенапряжения глазных мышц.
Об этом рассказала доцент кафедры офтальмологии Института материнства и детства Пироговского университета Татьяна Павлова. Совет. Размещайте мобили сбоку или на расстоянии 40-50 см и периодически убирайте их, чтобы ребенок мог фокусироваться на дальних объектах. Доярка, арестованная за красоту. В 1830-х годах в Стокгольме полиция задержала доярку, поскольку ее красота привлекала толпы людей и тем самым нарушала общественный порядок. Впрочем, ее быстро отпустили. Однако позже Плит Карин Эрсдоттер, так ее звали, прославилась своей красотой и, так сказать, выставлялась за деньги в домах торговой аристократии, а также в кругах королевского двора и членов королевской семьи как прекрасная Далкула, девушка, арестованная за свою красоту. Каждый, кто осмелился причислить себя к модным кругам, должен хотя бы один вечер провести, созерцая прекрасную Далкулу, писали газеты. Coca-Cola продает более 1,9 миллиарда бутылок различных напитков в день. Помимо наружных ноздрей, у человека есть еще и внутренние ноздри – хааны. Изобретатель батута прыгал с кенгуру. Джордж Ниссон, создатель прототипа современного батута в 1930-х, в первый год продал всего 10 штук. Отец иронично заметил, что рынок уже перенасыщен, и пора искать настоящую работу. Чтобы привлечь внимание, Ниссон устроил фотосессию с кенгуру. За одного владельцы просили $50, за другого $150. На вопрос о разнице последовал ответ: тот, что дороже, будет меньше тебя пинать. Желтые животы. Точильщики ножей во французском Тьере работали лежа на животе, чтобы не сутулиться и сильнее прижимать лезвие к шлифовальному кругу, который приводился в движение водами реки Дюроль. В холодных и сырых мастерских они держали собак, служивших им живыми грелками. Из-за оседающей пыли точильщиков прозвали «вентржон» – «желтые животы». В 2002 году Эминем одновременно возглавлял прокат с фильмом «Восьмая миля», музыкальные чарты с альбомом «The Eminem Show» и хит-парады с синглом «Lose Yourself». Зрачки у статуи медного всадника имеют форму сердечек. В древнегреческих писаниях упоминаются способы удаления татуировок с помощью втирания соли или пасты, содержащей чеснок и токсин жука – канторидин. Существует редкое состояние под названием синдром Антона Бабинского, при котором незрячий человек не верит в собственную слепоту, поскольку его мозг создает фальшивые визуальные образы. Два крупнейших стадиона в мире по вместимости находятся в Индии – 132 тысячи зрителей, и Северной Корее – 114 тысяч зрителей. Первое название сказки Льюиса Кэрролла про Алису в стране чудес – «Приключения Алисы под землей». Из-за того, что Алеутские острова Аляски пересекают 180-й меридиан, Аляска является самым восточным штатом США, одновременно оставаясь самым западным и северным. Васюганские болота, расположенные в основном в Томской области, по площади на 20% больше, чем Швейцария. В первоначальном дизайне символа доступности для инвалидов-колясочников фигурка не имела головы. Культуру чаепития в Англию завезла португальская принцесса Екатерина Браганская, став супругой Карла II. До этого англичане пили чай только в качестве лекарства, помогающего взбодриться. Большинство видов дождевых червей Северной Америки не являются местными и прибыли из Старого Света
вместе с завезенными корнеплодами или другими способами. Самовар в разных областях России называли по-разному. В словаре Даля перечислены такие определения: самовар, самоварец, самодур. В Ярославле называют самогар, в Вятке – самогрей, в Курске – самокипец. Вопреки мифу, Майкл Джексон не отбеливал кожу. Он страдал витилиго, заболеванием, из-за которого кожа теряет пигментацию. Сначала он скрывал светлые пятна темным гримом, но к началу 90-х болезнь спрогрессировала настолько, что проще стало осветлять оставшиеся темные участки. Тулле-монстр – вымершее водное животное. Настолько странного строения, что ученые до сих пор не могут определить, куда его отнести – к позвоночным или беспозвоночным. Американская некоммерческая организация Wreaths Across America собирает пожертвования для ежегодного возложения венков на могилы павших военнослужащих. Она принадлежит тем же людям, что и крупный поставщик венков Worcester Wreath Company, у которого организация и закупает венки. Белые и бурые медведи могут скрещиваться. Их детеныши называются пизли, от полярной и гризли. Присяжных по делу Аль Капоне выбрал лично судья, поскольку большинство мужчин в Чикаго употребляли горячительное и отказывались судить бутлегера. Ученым удалось вырастить из стволовых клеток мини-мозги, которые затем самостоятельно сформировали глазоподобные структуры. Эти структуры, называемые оптическими чашами, были чувствительны к свету и содержали хрусталик и роговичную ткань. Исследование, проводимое для того, чтобы максимально реалистично изобразить черную дыру в фильме «Интерстеллар» 2014 года, было настолько тщательным, что по его итогам были опубликованы 3 научные работы. 28 июля 1915 года 330 американских морских пехотинцев высадились в Гаити после того, как Национальный городской банк Нью-Йорка, ныне Ситибанк, убедил президента Вудро Вильсона установить контроль над политическими и финансовыми интересами страны. Оккупация продлилась 19 лет. Знаменитый памятник Чижику-Пыжику на Фонтанке в Санкт-Петербурге крали 7 раз с 1994 года. Каждый раз скульптуру приходилось создавать заново и устанавливать на прежнее место. Венерины мухоловки растут только в пределах 150 километров от города Уилмингтон в Северной Каролине, США, и больше нигде в мире. Лаосская скальная крыса, считавшаяся вымершей 11 миллионов лет назад и известной лишь по ископаемым окаменелостям, была заново обнаружена на рынке в Лаосе в 1996 году. Местные жители продавали этих грызунов на одном прилавке вместе с овощами. Некоторые помещения бункера, где скрывался Гитлер, были уничтожены, а другие засыпаны землей и закрыты. Чтобы место не стало достопримечательностью, на нем построили здания. В Великобритании закон разрешает монарху ездить не только без прав, но и без номеров на автомобиле. Название «Италия» происходит от осского слова «вителиу», языка, существовавшего на юге Италии и ныне вымершего, что означает «земля телят», возможно, потому что бык был символом южноитальянских племен. Так выглядел самый первый веб-сервер интернета. Около 19 миллионов лет назад в океане случилось что-то страшное.
в результате чего погибло 90% живших в нем акул. Около 200 яичных печей Древнего Египта, инкубаторов, созданных в IV веке до нашей эры для одновременного выведения тысяч цыплят, до сих пор используются. Сальвадор Дали подписал десятки тысяч чистых листов бумаги и продавал их по $10 за штуку. Изначально на эскизе американского флага звезды были шестиконечными, но швея Бетси Росс на совещании с участием Вашингтона предложила сделать их пятиконечными, и идею приняли. В Парагвае 72-летний отец по имени Дон Феликс Карденас каждую ночь ждет свою дочь Белен на автобусной остановке, чтобы ей никогда не приходилось возвращаться домой с работы в одиночку. Он делает это уже много лет, в любую погоду, просто чтобы она чувствовала себя в безопасности. Однажды Белен выложила в одну из социальных сетей фото, на котором он терпеливо стоит на углу в ожидании ее, и написала: «Папочка, я хочу, чтобы ты был со мной всегда. Я тебя очень люблю». Это такой простой жест, но он говорит громче слов. На этом я бы хотел закончить это видео с 1000 фактов для сна в одном видео. Ну и уже по традиции, для всех досмотревших этот ролик до конца, предлагаю узнать бонусный факт. Уруми — это уникальный индийский гибкий меч-кнут или меч-пояс, представляющий собой длинное, тонкое и очень гибкое стальное лезвие, которое носят обмотанным вокруг талии и используют как плеть для нанесения режущих ударов, огибая блоки и противников, но его освоение чрезвычайно сложно из-за высокого риска травм. Сделанный из потрясающе гибкого металла, а если точнее очень тонкого лезвия, особой ковки и высокой упругости стали, он давал владельцу огромное преимущество в бою. Впрочем, чтобы как следует освоить уруми, требовались годы усердных тренировок, иначе оружие обращалось против своего хозяина. Это оружие является частью древнего южноиндийского боевого искусства калари-паяту. Вот такое у нас получилось 1000 фактов для сна в одном видео. На экране вы можете увидеть несколько комментариев из предыдущего ролика. Надеемся, вам понравился материал, который мы собрали для вас. Оставляйте комментарии, ставьте лайки, делитесь своим мнением о ролике, предлагайте темы, которые вы хотели бы услышать в новых видео. Все это очень важно для нас и позволяет продолжать радовать вас новыми, надеемся, еще более интересными видео. Отдельно хочу поблагодарить всех поддержавших наш канал материально зрителей в это непростое время. Их имена вы можете увидеть на экране вашего устройства прямо сейчас и в описании ролика. Благодарю за просмотр этого видео и прошу подписаться на канал Книги, Истории и Факты, поставить лайк, нажать на колокольчик и выбрать все уведомления. Вам наверняка понравится. Я расскажу еще много интересного и познавательного. Прошу при возможности помочь каналу, заглянув в описание этого видео, и поддержать любым удобным способом. Ваши комментарии, лайки и то, что вы делитесь нашими видео в самых разных социальных сетях и мессенджерах, помогают развитию нашего канала и позволяют понять, что прилагаемые нами усилия не напрасны.